дауля ислам. У меня 7 черных поясов по Корану, Камасутре и 5 зеленых поясов по хадисам, по отливу, по рождению нашего пророка. Я-то могу сразу никуда не смотреть, прочитать. Этот где-то ищет его. Могу прочитать, если ты не можешь найти деликатес. Давай, прочитай, не будем тратить время. Давай. Посланник Аллаха лежал у меня дома, обнажив свои бедра или голени. В это время подошел Абу Бакр и попросил разрешения войти. Пророк разрешил ему, оставаясь в этом же положении, и они побеседовали. Затем подошел Умар, попросил разрешения войти, пророк разрешил ему, продолжая лежать в том же состоянии, и они побеседовали. Затем разрешение войти попросил Усман, тогда посланник Аллаха сел и поправил свою одежду, прикрыв ноги. Усман вошел, и они побеседовали. Когда Усман ушел, Айша спросила у пророка: «О посланник Аллаха, зашел Абу Бакр, и ты не сдвинулся с места и не придал значения своей одежде. Затем зашел Умар, и ты также не шелохнулся и не поправил одежду. Но когда зашел Усман, ты сел и поправил свои одежды». На это посланник Аллаха ответил: «Как же мне не стесняться человека, которого стесняются даже ангелы?» Уточнение этому идет степень обнажения. Это пророк Мухаммад не был полностью обнажен, на нем была домашняя одежда изар, которая приоткрылась выше колена из-за того, что он лежал на боку. Ну, короче, дальше там объяснение. Кто такой Абу Бакр пророку? Вопрос. Как кто? Стунда, Ну вот. Стунда. Ага. А кто Вошел там после на него гору. зашел? Умар бин Хаттаб, начальник охраны Тунда. Когда? Хорошо. Уточнение насчет его Осман, одежды. Еще раз. Осман Нуцу. Уточнение насчет его одежды. Да, когда? Квачукцун, да, халат. Вот. Я халату, ашук, голем, бедрец, амш, гуш, Ты, мангит, да, ты считаешь своим, родственником? Оля, 29 асунда, чувачи, قطيعاتو мангит, авижен улла. Родственник, хуйли, авари, да, хуйли. Асунда, чувачи, мангит, авижен улла. Вопросом на вопрос не отвечать. Ты считаешь его с родственником? Сасунда, сансум, бяхкита, гуат, ксагергал, чара, сасунд, хуй, нейн, хуй, дато, бяхкина, бука. Сог хавай, столта, чувачи, стунда, цагулитуачи, муокта, чувалла, хадеда, чувалла, قطيعاتو, عل Басам, хавай, шмахул хулица, чувалж. Алло. К твоему вопросу, Абу Бакр был отец Айши. Вот. Ну. Собардета, вендетта, отсохуда деза, по твоему Ты сейчас мнению. женишься на девушке, произойдет ее отец, и ты будешь лежать голым при нем? Тебе сказали то, что он был накрыт, то, что на нем был халат. Он Да, накрылся, там же не было когда накрыто. зашел последний, Усман. А когда был Абу Бакр, он не накрылся. То есть это Да, показывало, имеется в виду ниже колен, разве нет? его близость. Насколько он доверяет ему. Ну. Вот ты сама ответила на свой вопрос. В смысле я ответила? Вот ты меня... Ты понимаешь, Ты говоришь, вот он доверяет на 100%. Я выросла в Израиле, да, с 11 лет, но жила до этого на Кавказе. Когда мне кавказский парень говорит как бы с таким вопросом, ну как бы нормально это, меня это удивляет, потому что даже когда я приехала в Израиль, мой отец за мной следил, чтобы я, не дай бог, выше колена не носила юбку там или шорты, да. То есть вот это впиталось, это кавказское воспитание. А ты сидишь на Кавказе и говоришь мне, то есть что это нормально, но зашел отец твоей жены, ты лежишь голышом, нормально, как бы ничего страшного, чего в этом такого? Подожди, а я должен там вставать, там, я не знаю, возвышать его или еще что-то? Не должен. Какой там, Просто вообще. я его... Не. Или что? Ну, это уже уровень воспитания, понимаешь? Это уже Да, уровень... нет, ты не должен вставать, ты должен сказать ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Тунда ауи удвелда диячова аун касок ульшу ал паймар васвек халмагат ала
قالوا والله واحد صوم خلاص زي وقت شو قلش نيت لك من هذه. Сейчас я почитаю сам это. Dobra, شو долча عم تسوي стунда, чувач, حوات خايم, шо долча, куда есть? Тесть заходит, о, твою мать, пришел тесть, сразу бутыль достаешь из-под дивана, короче, и сразу разливаешь, давай, короче, как папа, как у вас дела там. Вот такая ситуация. Сейчас ночью бубош, лил шорш бухтана, дуряндо, представь, ночью усубош, я хочу эльна, сейчас. Я вам опал бы. Пал будер, пал буйхуш, ардул, мадуй на кон шадик положительный. Сагалока абакаш, Аллах, ург бол бока, святой абдуй, наш муатуйош бол. Вы это воспринимаете как высокомерие с его стороны или что? Высокомерие, я царь, неуважение к своему тестю даже, Конечно, конечно. Артерий, ты про что говоришь про комментарии? دقيقش معاه ما دقيقش معاه Joel, Netflix, wie is Joel? Dat in de... Отзелик, ответ, балды, соцсети. Нет, какой ответ вы даете? Also, e-mail, die царя, also, как чайна, человека почти что новое поколение, и что? Не, какой ответ вы от меня ايش دوك даете? بحثون ايش بحرمت ايش دوك بحثون ايش морик. Серьезно, я у нас. Ну, чешки, лышка, что просто, если ты поживешь там, где-то примерно процентов 80 лeft nach Б, а остальные салефиты. И что, Масар, мацавайца, жизнь сейчас, и что интернет, что, хулишь полный. Не, вы приводите в пример чеченские адаты. В данном случае, в этом сахихе, да, чеченские адаты, типа, если сравнивать с нашими, то это неуважение. А что, у них наша культура должна быть или что? Там должна... Это в любой нормативной группе людей это ненормально. Зеликадзе, здесь речь идет о том, что, смотри, они должны, смотри, вот если ты живешь по сунне, ты должен полностью один в один делать все, что делал пророк. Вот правильно или нет? Ты с этим согласен или нет? Ну дальше что? Ну вот это они тебе имеют в виду, что если ты все делаешь ровно как делает пророк, то от твоей культуры что останется? Вопрос. Для меня высшая ценность — это религия. Вот и весь ответ. Ну, вот это они и говорят, понимаешь? Вот про это они и говорят. Теперь вернемся. Бусал высо ногчи вать, да, отдала высо ногчи, вот так примерно если сказать, тогда да, нормально. Я хочу вернуть тебя, секунду, Зеликадзе, я тебя хочу вернуть к тому вопросу, которым я тебя спрашивала. Считаешь ли ты нормально, что ребята с Кавказа едут в какие-то арабские страны пить мочу этих вот верблюдов? Это ты к чему клонишь? Не клоню. Люди, которые кавказцы, становятся блогерами, едят в Аравию, там снимают свои блоги, как они верблюжью мочу пьют. Арабы подходят к верблюдам, прямо свежую мочу берут с крана, короче. Добавляют туда молоко и отдают им, а они пьют, смеются там, снимают, пьют верблюжью мочу. А состав у нее какой? Состав — это моча и молоко. Ну, у мочи токсины, не токсины есть? Ну, то есть для тебя это норма. Если ты интересуешься составом, нет, то это норма. Токсины есть?
Я тебе еще раз говорю, если ты Токсины интересуешься есть? составом, я тебе скажу, в чем самое интересное. Недавно была история, что пакистанец продавал свою личную мочу, да, в бутылочках, отправлял это на Кавказ, там, не знаю, там в Азию, как бы, ну, короче, во все страны, где есть мусульмане. И в итоге один мусульманин таки почувствовал, что на вкус это не верблюжья моча, видимо, он знает, он пил это не в первый раз и различает. И он пожаловался, и разоблачили этого пакистанца, что, оказывается, он свою личную мочу продавал, а не верблюжью. Понимаешь? Вот до чего дошло. Эта история настоящая, это в новостях было. Не, зачем Мне, конечно, заказывать? как еврейке обидно, что бизнес открыл какой-то пакистанец и продавал личную мочу, да, и зарабатывал деньги. Я думаю, может, тоже какой-то такой бизнес открыть интересный. Нет, ты сама говорила, то, что вот едут наши парни и пьют это. Вот вопрос, я должен это заказывать, типа, или что-то, я буду это заказывать? Вот Это куда они едут, посуда. чтобы ее пить? Это Спросила, посуда. как ты относишься к этому? Для кавказца считаешь ли ты это нормально? Ну вот я у него Спросил. говорю, то я ей спрашиваю, там есть токсины как минимум. Токсины в моче есть, конечно же. Верблюда. Смотри, в ту секунду, как ты спрашиваешь, что есть в моче, я с твоего ответа понимаю логический ответ, что для тебя это норма. Другого ответа, исхода тут нету. Логика говорит сама за себя, есть логическая цепочка. Если ты интересуешься в составе и не говоришь сразу нет, значит, ты готов обсудить и обдумать этот вариант. Понимаешь? И вот об этом как раз Хармат говорил до этого, что будет арабизация. Вот если ты говорил о том, что у нас еще пока девочек не выдают замуж, но мочу уже ты готов обсудить, понимаешь? Уже. Нет, смотри, Сунна меня прям обязывает все повторять, абсолютно все. Вот к вам вопрос. Да, ты должен жить как Прям пророк. обязывает каждое его мельчайшее действие повторять. Ну что вы замолкли-то? Обязывает, но тебе что, зазорно? Ну, это свобода. А Пэмерс, ты что, хочешь сказать, что тебе не нравятся тоже какие-то действия пророка, и ты не хочешь себя обязать их? Тогда какого черта вы остальную сунну нет, я не тащите хочу там? это Бороды, сказать, я подожди, говорю. бороды, волосы, вот это, альхамдулилля, иншалля, вот это, салам алейкум и полукилометровые. Какого хрена вы это тащите, если вы, вот как говорил Костецкий, то любить нужно все, что принес нас посланник Аллаха. Вот наши соседи, некоторые наши соседи говорят, как это можно на двоюродную сестру жениться? Она для тебя чужая женщина. Вот такой мусульманин нужно быть. Он говорит, это для тебя чужая женщина. То наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, женился на нашу мать Зайнаб, которая кожу обрабатывала. Да, двоюродная сестра пророка. Он говорит, не часть, которую нам нравится это принимать, а которую не нравится, а полностью нужно любить то, что нам принес наш PDF-файл. И любить то, что все он делал, да, полностью. Нет, вы абсолютно... Ну, хорошо тогда, намаз-то откуда ты делаешь, который в Коране ни одного слова нету? Не то, что инструкции, слова даже нету. Какого черта ты делаешь намаз-то? Из Ты хадисов. мне приводишь пример сахихи. И эти Алло, хадисы, покажи где мне, это в каком закреплено. аяте, из какого аята ты научился делать намаз-то? Тебе... Аят номер. Нет, номер ты мне аята. приводишь Номер хадисы. аята. Есть Ты тут? мне приводишь Есть или пример нет? хадисы. Есть Подожди, ты или мне приводишь нет? пример хадисы, где это есть. Ты делаешь сунну пророка намаз-то. Но видишь ли, остальную ты не хочешь. Но тогда я говорю, хорошо, мы фарз делаем, только фарз. Где в Коране слово намаз-то, инструкция к применению, сколько делать, куда поворачиваться, что читать? Покажи мне аят номер. А хадисы тебе вообще нипочем или что? Не почем они тебе, ты же сейчас говоришь мне, что нужно Ну, обязательно это подожди. делать? Это Ты тебе не почем. сейчас... Не, а почему ты себе этот вопрос под себя удобно ставишь и приводишь мне пример Коран, а Вам остальных неудобные случаев не вопросы приводишь нельзя хадисы? задавать, да?
Нет, Смотри, ты я свое- тебя ты спрашиваю, себе удобно ты хочешь сделал? сейчас откинуть часть сунны пророка? Я тебя Нет, я не поэтому спрашиваю, откидываю. Я не какого черта отрицаю ты его делаешь действия. намаз тогда, Я не который отрицаю нету в его Коране? действия. Можешь и намаз оставить таким же успехом. Оставь Вот намаз я ты. Это тоже... Подожди, я тебе говорю, я суннит. Я суннит. Как я могу отвергать? Ну ты же сейчас Я говоришь, вам просто зачем? Мне вопрос это задал. обязательно нужно сделать или нет? А намаз тебе обязательно нужно делать? Да. Кто тебе это сказал? Тебе это хадис? Аллах или пророк? Есть. Это Аллах сказал или пророк? Сейчас я тебе доводы прочитаю, подожди. Не, я хочу ответ. Аллах нам сказал обязательно сделать намаз или пророк? Кто из них? Ты даже не знаешь, кто тебе это сказал, намаз-то делал, да? А я 100% был уверен, что это все отец, все творец сказал. Делах ты ешь морисо, цун дал ба алди аль-муаттари. Потом я пошел поискать, не думая, что это дело прислал это к Камасутру. А там только один Аллах, там дело вообще не упоминается. И я ищу, даже нету слова намаз-то. И я послал этот намаз-то ко всем чертям. Когда узнал, что в целом Коране нету одного слова. Меня наиб сделали такие. Понимаешь? Дать, ламаз, дуаш дать, намаз дать, салюа. Кто имел право из слова Аллаха салюа сделать религиозный обряд намаз-то? Алло, 29-й, у вас там с кукухой все в порядке? Сура 2, аят 43. Совершайте намаз, выплачивайте закят и кланяйтесь вместе с кланяющимися. Куда? Куда кланяться? В Ну, халифу? у тебя ориентир это Кааба. Халифу кланяйтесь, да? Нет, у тебя ориентир это Кааба. Алло, 29-й, намаз, прочитай на арабском. Что там пишется в оригинале? Что там говорится? На арабском? Салва, да? Акимун саля, вакимун салва, да. Да. Араб, это же язык Аллаха. Кто Вообще-то имел это право? Ну хорошо, допустим, ну кто имел из этого слова сальва сделать религиозный целый обряд намаза? Покажи мне, в каком аяте сказано, сколько их сделать, что нужно читать, куда нужно поворачиваться. Только по Корану, без хадисов, потому что на хадисы мы уже все наплевали. Мы Кто ищем тебе намаз. сказал то, что я наплевал Один на стоп. хадисы? Вы Почему все ты плюете этот на вопрос хадисы. ставишь удобным для себя? Почему ты сначала приводишь Мы пример без хадисы, хадисов пытаешь- ищем религиозный Нет, обряд нет, намаза. Подожди, нет. Мы Ты ищем сначала- намаз. Мы хотим Ты- по Корану сделать намаз с тобой. Давай покажи Ты мне в лицемер. аятах. Ты лицемер. Ты сначала мне в пример приводишь хадисы, пытаешься осквернить моего пророка, а потом говоришь, давай без Это хадиса. Бухари Муслим пытается, это не я пытаюсь, это Бухари Муслим. Нет, это ты пытаешься. Ты сначала мне приводишь в пример хадисы, а потом говоришь, давай без них. Я поэтому, что ты сказал, зачем мне же не обязательно сунну пророка Я этого не соблюдать. говорил, ты сейчас меняешь Ты суть. говорил это, Ты сейчас ты меняешь задавал суть моих людям слов. вопрос. Ты меняешь суть моих слов на ровном Хоро- месте. Я вам Мы вопрос хотим без задавал. хадисов с тобой совершить намаз, Мы- религиозный обряд. Покажи мне, Мы или без ты? хадисов Мы или религиозный обряд намаза. Мы или ты? Я с тобой сделаю намаз сейчас джамаат. Он джамаат. Сухал хаверу. Вешим ламаз до джамаат. Ахсуна чучуа ламаз мода диес гайта. Без хадисов. Гойте аяца гойта. То, что в Коране? Да. Без Нет, я у без тебя какого-либо еще хадиса. раз- Ламаз гойтер мадаться, а чучуа даться. Нет, я у тебя еще раз спрашиваю. Дать еду. Нет, освободи, я тебе изначально сказал, почему ты говоришь отбросить хадисы, хотя до этого руководствовался Ты ими. же не хочешь спать с 9-летним Ты ребенком. отбрасываешь сам хадисы, отбрасываешь. Ты сам отбрасываешь хадисы. Этот мне не нравится, ты отбрасываешь его. Где сказано там повторять за пророком. Хадиса у тебя написано, это вся жизнь пророка.
Я еще раз говорю, вы меняете суть моих слов. Я вам просто вопрос задал, вы это восприняли как утверждение. Ага, ты говоришь хадисы, ты не принимаешь. Пророк Где твой я женился такое на двоюродной говорил? Ты сестре. глухой, что ли? Пророк твой Иди женился на ватные палочки двоюродной возьми, сестре. Ты уши принимаешь прочисти. это? Ты принимаешь это? Кормление Что? грудью ты принимаешь? В хадисах записано кормление грудью. Ты принимаешь это? А что в этом не так? Подожди. Как что мне? Ты опять говоришь, ты принимаешь или нет? Скажи, я тебе скажу, что Нет, там я тебе такое. задаю вопрос, что не так в кормлении грудью? Ты вот скажи, что там Он для не тебя. знает, Нормально это? он не знает, о чем ты говоришь вообще. Кто пришел тут понты гнать тогда? Да, я Иди тоже изучи, не знаю, потом не понимаю, о чем речь. Смотри, Так там продиктуй ты мне. ситуация такая, Нет, вы мне говорите, что в это. ты Я не говорю, что можешь там наедине такого. оставаться, вот ты не можешь наедине оставаться с чужой женщиной, если что, твоя двоюродная сестра тоже тебе чужая женщина. Ты не можешь как бы в гости приходить или вообще один на один где-то оставаться вот так. До Снохов к тех снохе пор, своей. пока тебя... Да, к снохе тоже, жена брата и так далее. Пока ты 5 раз досыта не накормишься грудью. От твоей двоюродной сестры или от Не, кому ты жены твоего заходишь, брата. да, кому ты заходишь, вот их покормиться ты должен. Потом уже без мужа, как угодно можешь, хоть вверх ногами ходить у него дома. Вы мне довод приведите какой-то хадис. Это вообще-то аят, который Ну, аят, хорошо, не аят. попал в Коран, потому что козел съел. И он это все в силе, включая... Ты говоришь, этого аята нет? Я Есть, сейчас забыл есть, какой. Не, я есть сейчас хадис. забыл этот довод насчет того, что козел Кормление аят. грудью Сейчас у я тебя найду, целое подожди. там по 30 с чем-то до тебя кормление грудью взрослых, не взрослых. Как нету у тебя в хадисах есть оно. Подожди, сейчас, подожди, у меня был этот довод насчет того, что этот козел съел. Сейчас, подожди. Козел съел побивание камнями женщин. Короче, вот брат пришел к вам в гости или там по работе каким-то образом, ему нужно, когда тебя нет дома, вас посещать или там своих племянников там видеть. Кстати, племянницу тоже дядя не может видеть, если что, без хиджаба. Потому что он пойдет и своему сыну скажет, что она красивая. Короче, ты не можешь наедине оставаться с вашей Несет, с ногой. Но есть выход. Досыта покормить тебя 5 раз, и тогда все уже, проблема исчезла. Ассаляму алейкум. А как покормить должна? В рот дать, получается, сиську или со стакана? Ну, вообще-то, Тогда в 7 веке таких да, технологий не было, короче. Сейчас шеи придумали, что можно и так, короче. каким-то образом, видимо, надоить можно в стакан. Это вариант Межиева. Миску налить и накормить надо. Это у Костекского надо спросить. Межиеве вариант моли, там миску наливала она молоко, и там она не видела его, давала ему двухлетнему ребенку как-то, а взрослым вообще, говорит, запрещено, там не сказано, говорит, Межиевый вариант, видишь, отмазывал.
Коран надо, говорит, принимать полностью, как он написан. И там до суда там ни точку не поменять. Ну, их 37 Коранов получается. Не, я понял, да, это как жизнь пророка подана, получается. Ты должен ее исследовать, этой жизни пророка. Он все, что делал, в Коране только женские месячные только указаны. Ни намаз в Коране не указан, ничего не указано. И как там намаз делать, ничего там. Это вообще только указаны женские месячные. Указаны женские месячные. Мы уже больше нового ничего не брали, там не отбавляли, короче, какой-то вот свой чеченский ислам. Изобретаем, принимаем Эбрахим, его. 72%, что имеешь в виду? Ну, я мусульманин, 72%. Кто мне насчет скармленных говорил? Кто мне этот Насчет аргумент приводил? скармливания говорит Бухари в своих хадисах. Кто мне как аргумент его привел? Бухари. А чё, ты не веришь в Кто Бухари? тебе привел? Ну, какой это хадис? Ай, Муслим 1445, по-моему. Харма, там разве иджмы уже не было отменное, что, мол, типа, это была ее ошибка и все как бы забыли? Нет, разве? Было, но там, как ты знаешь, ученые всегда расходятся, и на Кавказе как раз Лермонтов, по-моему, автор поэмы Хаджи Мурат, в нем описывают в Дагестане Хаджи Мурата, встретившего одного кровника, который зашел к хозяину этого дома, где Хаджи Мурат, и, в общем, короче, пососал грудь и стал матери. братом этой семьи. И еще имама Шамиля там в этих, короче, тоже передается это, что они там грудной этот родственник, молочный родственник туда-сюда, короче. То есть в некоторых книгах у них все-таки есть этот момент, Но они, потому получается, что как я бы тоже беда считаю, сделали, правильно? если смотри, они честны перед своей религией, то в данном случае Айша права. Суть такая. Айша отправляет, взрослых мужиков, короче, которые хотят зайти к ней, отправляет к своим племянницам, чтобы те покормили их грудью мужиков, и они стали махрамами Айши, то есть ее родственниками, и они входили к ней. И другие жены приходят и говорят Айше: о, Айша, к тебе заходят такие-то люди, мы не хотим, чтобы через такое родство к нам входили. И Айша им отвечает: почему? Разве в посланнике Аллаха не пример для вас? Однажды и начинает рассказывать им эту историю, когда впервые это Мухаммед дозволил, как ее звали, Салима, или, короче, как-то звали эту женщину. Сулейм, да? У нее был, короче, усыновленный сын или раб, что-то такое, короче. Глава кормления грудью взрослого, Сахих Бухари. Там десяток хадисов в этой главе. И еще 8 глава кормления грудью по причине голода ребенка. 1455 хадис.
И пророк отвечает, отвечает этой женщине. Ну, Мухаммед же захотел жениться на этой своей двоюродной сестре, которая за его сыном когда-то, если ему на слово верить. Зейнаб. Зейнаб. Да, за Зайда выдал ее. А Зайда он сделал своим сыном. Но как-то, ну, не знаю, Всевышний вмешался в семейные дела. Подожди. 33 сура, 36 аят. В этом аяте Мухаммад насильно выдает свою двоюродную сестру за Зайд ибн Хариса. А Зайнаб говорит: я не хочу выйти замуж за бывшего вольноотпущенника. На что посланник Аллаха отвечает: за тебя наш главный пахан решал, все решил. То есть аят прислал. Представляете? Потом другой аят достал из кармана, сказал, что дальше я буду туда. Аят вот этот, у верующего мужчины и женщины нет выбора, если Аллах и его посланник сделали за него. 33, 36, 33, 37. Кстати, да, Пармет, вот это то, что ты сказал, выбора нету, это как раз-таки, типа, делайте, что вам сказали, а не в смысле, что у вас детерминизм там, что фатализм, нет свободы воли. Не, этот аят я понимаю, это не к тому, там отдельно есть другой аят, где Аллах вообще в принципе говорит, Аллах избирает и выбирает, а у них нет выбора. На него. Номер. Номер в смысле? Имеется в виду, вот, где Ну нету да, выбора. конечно. Просто то, что я видел, там нету выбора именно в смысле, что вам сказали, то делайте, а не в смысле, Нет, что... то, что мы сейчас говорили, это вообще по-другому. В одном из неспособных. В общем, пояснишь смотрите, аятов. и, короче, он захотел, женился, потом отказался от сына, в общем. И когда это движение у него произошло, пришла женщина к нему, у которой был, приемный сын. И она говорит, типа, у нас, Мухаммед, раньше был такой приемный сын, а сейчас ты говоришь, что приемных сыновей не бывает, и называть их по именам их отцов. И я вижу, что, мы живем в одном доме, и я вижу, что на лице моего мужа, недовольство. И Мухаммед отвечает: покорми его грудью. То есть совершенно чужого человека, усыновленным, он не является вольноотпущенником, он теперь, он живет у них, он взрослый, ему ревнует, видя, в своей простой одежде, как перед махрамом, там, братом, отцом. И он говорит: покорми его грудью. И я считаю, что Айша в этом случае права, если они честны перед своей религией. Но они что сделали? Все салафы один голос твердят, что у них единогласное мнение, что она совершила ичтихад. Да, иджма. Конечно, да. Что она совершила ошибку. Это ошибочная ошибка, да. Это ложь. Есть Просто, такое в исламе понимаешь, понятие. Подожди секунду. Да, просто понимаешь, называется. это тогда критика у тебя это слабее когда, получается. подожди секунду, пожалуйста. Ичтихада это когда, в исламе такая практика есть, типа, если кто-то, выносит вердикт, как сам судья, будучи, я не знаю, какой у них там соответствует этому титулу, короче. И сейчас, секунду. В одном из неспосланных свыше аятов Корана было сказано, что если известно, что одна и та же кормилица 10 раз покормила грудью мальчика и девочку, то им запрещается вступать в брак. Впоследствии слово 10 было отменено и заменено на 5, когда же посланник Аллаха, да благословит его Аллах, приветствует, скончался, слово 10 раз некоторое время читалось людьми среди прочего, что читается из Корана. Подожди, слова были секунду, отменены потом чат GPT незадолго до смерти пророка. зачитаешь. Нет, Секунду, это не чат подожди, GPT, потом.
потом чат GPT зачитаешь, секунду. В общем, он принимает решение. Почему его ты меня решение... перебиваешь опять же? Секунду. И если этого человека решение соответствовало Аллаху, то, чем доволен Аллах, то этот человек получает 2 награды. Если этот человек ошибся, какое-то решение вынося, то ему записывается одно благодеяние. То есть не грех, не ошибка, а одно благодеяние. Да, я знаю, да. Так Абу Бакр назвал действие Халида ибн Валида, когда тот убил мусульманина и совершил прелюбодеяние с его женой. Они называют это браком, но это прелюбодеяние. И даже упоминается... Подожди, ты имеешь в виду Мусайлама? Он же лжепророк был. Не Мусайлама. Малика ибн Нуэйру. И, в общем, и даже есть там упоминание в Тарихе, этот Малик ибн Нуэйр смотрит на свою жену, когда он в окружении, и говорит Халиду: это ты из-за нее хочешь меня убить? И свидетели, которые с Халидом, говорят Халиду: он мусульманин. Но Халид все равно дает приказ отрубить ему голову, из его головы делает 3-ю ножку для котла и кушает из этого котла. И Омар, доходит до Омара этой истории, и Омар бежит к Абу Бакру и говорит ему: смести его, воистину его в мече смятения. Он настолько увлекся женщинами, что не видит, что убивает мусульман. И в тот момент Абу Бакр ему отвечает: он совершил иджтихаду. Он сделал это, чтобы напугать, вселить ужас в сердца вероотступников. Там же началась сразу война с вероотступниками после Вот этот был вероотступник, этот Малик, или как? Нет, он не был вероотступником. Он не пошел за Мусайлом? Нет, он не приносил присягу. Ему понравилась ему жена. Его жена понравилась. В общем, свидетели там говорят, мы вместе, я не знаю там, как что говорят в самом древнем упоминаемом источнике Тария ат-Табари. Эта история таким образом описывается. Я не знаю, что позднейшие там интерпретируют. Я слышал хадис, в котором он говорит: я знаю, почему ты это делаешь, я знаю, что тебе нравится моя жена. Не хадис, это, асар, в Тарихе. В общем, и вот этот, например, иджтихада называет Абу Бакр. И он говорит: я не вложу в ножный меч, который вынул Аллах. Но после смерти Абу Бакра, по-моему, его тоже иудейка отравила, или иудей, как и Мухаммеда. Омара Перс убил, герой считается у персидского народа. В общем, но когда Омар становится этим халифом, он, если не ошибаюсь, все имущество забирает у Халида ибн Валида и смещает его с должности. И у них, короче, неполадка после этого. А этот случай, вот можешь коротко ответить, почему вот он объяснял свой поступок, вот именно Халид? Он же не мог просто по беспределу, ему надо же было какой-то вот дать... Халид ответил очень коротко и лаконично. Предопределение Аллаха свершилось. А шли туда они сражаться просто так, тоже по предопределению, или как? Когда у пророка Мухаммеда спросили, тоже возник такой вопрос среди сподвижников, и они спросили у него: дела создаются заново или они совершаются в рамках уже предопределенного? То есть созданы ли уже дела или мы создаем их? И пророк отвечает им: все дела происходят в рамках уже предопределенного. Там же предопределенно, то есть это перед этим определено. В смысле, определено как? Вот определено. Там, знаешь, ни в Коране, ни в Сунне однозначно нету. То есть, например, в Коране есть там... Нет, там очень... да? То есть Аллах не меняет положение ваших дел, пока вы не измените самих себя, например. То есть тогда как он не может поменять положение ваших дел, пока вы не измените самих себя, видишь? То есть, значит, ты сам себя меняешь, и уже, да. Потом он добавил... давай как бы газуй.
Не, он потом заканчивает это, сворачивает тем, что вы не захотите этого, если этого Аллах не хочет, не захотел. Игорь, Альмат, тогда понимаешь, ну, просто ну, вот всё, именно Аллах вот будет сказать, что решать. а здесь однозначно уже, было. понимаешь, и входит еще Очень один даже язык. однозначно. Это У вот меня есть Однозначно целый сказать, кейс. потеряем У вообще меня стараюсь есть находить. целый, Не, еще а я почему раз, ты говорю? подожди, вы, Я пожалуйста. всегда Я не говорю, хочу я не это спорю с тобой. обсуждать, потому что я это очень долго и часами это обсуждал. У меня есть кейс, и все аяты, которые хоть малейшим образом связаны с предопределением, они все собраны, и все они говорят только об одном. Есть там, не знаю, надо поискать и достоверность смотреть. Я помню где-то в каких-то там неинтересных сборниках, короче, что дуа меняет предопределение, дуа из глаз меняет предопределение. Но Сахих Бухари, Сахих Муслим и все аяты Корана, они однозначно самых ранних исламских, в самом раннем исламе, однозначно все, что связано с предопределением, это очень ясно отвечено, но почему-то мусульмане это не хотят признавать. Но и это, короче, как пророчество можешь считать, там сказано, что в моей общине будут люди, которых будут пожирать земля. И у него спрашивают сподвижники, кто же эти Вот, люди, и он отвечает, это люди, которые будут отрицать предопределение. Вот, В смотри, общем, вот это, Альмат, вот вот когда это пророк ичтихада, и, умер, короче, да, я закончу на тему сейчас. Вот это, в общем, ичтихада, чтобы вы понимали. И скажите, пожалуйста, кто совершает ичтихаду? Ичтихада – это когда выносит решение на свой ум, полагаясь на свой ум человек. И если он будет правым с Аллахом, с исламом, это будет верно, он получает 2 награды. Если ошибется неправым, то 1 награда только. И Аиша говорит этим женам, которые не согласны вот так поступать, да, как она, что почему, она спрашивает, разве посланники Аллаха не пример для вас? То есть в этом случае Аиша опирается на пример посланника Аллаха, а его жены на свой ум. Так кто тут ичтихаду совершает? Ичтихаду совершают остальные жены, которые, полагаясь, они прямо говорят там, буквально, мы думаем, что посланник Аллаха сделал как исключение это для него. То есть они да, в но этом она случае думает по-другому. полагаются. Она не думает. Она говорит, пример есть, и я поступаю в соответствии Не, с это же примером. она же объясняет это же. Она думает, получается, нет разве? Там разнозначная, понимаешь, ситуация. Не, Она она думает вообще так, ничего они не думают так, думает. всё. Она говорит, вот буквально есть пример посланника Аллаха. И в Коране есть аят, берите с него пример с посланника Аллаха. То есть прецедентное право, скажем так. Это прецедент. И на основании прецедента в исламе выносится решение, что это дозволено, либо запретно, либо не запретно. В данном случае Аиша поступает в соответствии с примером, четким, ясным примером, который ей это дозволяет. А его жены остальные, которые не хотят с этим согласиться, они опираются на свой ум и сами думают, говорят. Мы думаем, что он это сделал исключение. Это, как это может быть? Называется Абхарма, ты сказал, ичтихада? Ичтихада, да. Ичтихада. А я почему-то не могу найти. Я нашла истихада, и это вообще другое. Это... Ичтихада, посмотри, ичтихада. Не могу найти. Ичтихада, посмотри. Не могу найти еще. Не можешь, да? Сейчас я посмотрю. Да. Ты обсуждаешь сейчас пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям? Нет, мы обсуждаем молочное родство в исламе. Молочное Со родство? взрослыми. Да. Как это Не понять? слышал? Как понять? Ты мусульманин? Нет, брат, блядь, что ты же меня помнишь, я с тобой уже общался. Без мата, пожалуйста. Извиняюсь. Ну, Ты же если меня честно, помнишь, мы уже не общались с помню. тобой. Мы же уже общались с тобой, бля. Не помню. Ибрагим,
Да тут с ним тысячи общаются, тут всех Брат, запоминать. у тебя вообще что, на аватарке? Это что такое? Вот вопрос к тем. В общем, Люди. скажите, пожалуйста, в общем, как вы думаете, кто совершает ичтихад в данном случае? Тот, кто опирается на пример четкий, или те, кто полагаются на свой ум? Ведь пророк в этом случае не сказал, это как исключение пусть будет. За него додумывают его Но и жены не остальные. не сказал, что это не исключение. Правильно? Он и в остальных случаях, как это, если он молчит, промолчал, не запретил что-то, это считается дозволенным. Например, сподвижники многие передают, что они продавали рабынь, которые родили им детей. И никто не порицал это во время посланника. То есть из этого выводится, что это дозволено. Но потом Омар, говорят, запретил это. Но я знаю, почему Омар запретил. Дети приписываются к отцу. То есть они свободными юридически считаются, а женщина остается наложницей, рабыней. Он продает ее, но потом возникает случай, что он на рынке покупает свою мать как в качестве наложницы. Не, И брат, поэтому может... уже прошло 2-3 поколения, и, возможно, такой случай возник. Поэтому он это запретил. Брат, можешь объяснить, как понять молочное кормление или как ты сказал? Алло, Стелла, слышишь? Слышу, да. Вот, объясни-ка, как это понять молочное родство? Это что такое? Как я поняла с того, что он рассказывал, это когда нужно было, чтобы чужой мужчина был дозволен, чтобы он вошел. Брат, ты за километр от телефона стоишь, можешь поближе подойти? Вот, Вендетта. Я сейчас объясню. Молочное родство. Канал Бисмиллахир-рахманир-рахим. Так, еще один опущенный муслик пришел. Давай, иди отсюда. Я сейчас... Там есть много глав в Сахих Бухари и Сахих Муслиме. О кормлении грудью взрослого есть. О кормлении... Подожди, брат, можно уточню? О кормлении грудью взрослого, то есть мама кормила взрослого? Я потом после тебя скажу, чем это все закончилось. Это с Кораном заканчивается. Ты доскажи, а потом я как кончилась эта вся история скажу. Да. Короче, смотри, в исламе твоим молочным братом считается любой прохожий, который раз, зашел к тебе и увидел, что ты какая-то не знаю, вообще просто зашел 5 раз перед тем, как войти, нужно накормить грудью. Даже к родному своему брату без махрама, который если у тебя жена дома одна брата, его дети без разницы, брата нету дома. Чтобы к ней заходить без махрама, ты должен 5 раз, ее грудь досыта поесть, птичку. Смотри, Сахих аль-Бухари, глава 8, тут прямо мать правоверная Айша приводится. Глава 8, кормление грудью по причине, в скобках, для прикола написали ребенка. Но сейчас ты сам увидишь, что это ребенок или кто. 1455 хадис. Однажды, когда ко мне посланник Аллаха зашел, у меня сидел некий человек. По выражению лица посланника Аллаха я поняла, что он гневается. И тогда я сказала, это Айша передает: «О, посланник Аллаха, это мой молочный брат». Тогда посланник Аллаха сказал: «Удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев. Поистине, скармливание считается, если оно утоляет голод». То есть досыта 5 раз нужно накормить его сиськой, и все, вообще не проблема. Там у Айши, в нашей матери, останавливались на ночь, там под платы, не знаю, под штаны куда-то кончали. Надо, альхамдулилля. Бля, это пиздец.
Подожди, я с тобой согласен, ну, честное слово, ну, это что должно быть... Как? Это получается, что мы должны кормить ребенка с матерью или как? Нет, короче, твоя жена дома. Смотри ситуацию. Если мусульманка свою религию полностью изучит, ни одну мусульманку нельзя увлечь прелюбодеяние. Да, вот. Да, в зинашке. Смотри, ты с 4 свидетелями заходишь, там дома, короче, там, я просто для примера, без разницы, какую-то женщину, кто-то, никак, муж зашел со своими друзьями 4, и раз, короче, они будут, давай, быстро сделаем вид, что я тебя сиськой кормлю, и на диван присела, и его сиськой кормят, вы заходите, тот сиську вынимает, короче, говорит, ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, и обратно засунул. Понимаешь? Вообще улечить в зинашке вообще нельзя, если мусульманки изучат свою религию, хрен кто там подкопается. Окей, я... Ну и кто говорит, что женщин ущемляют в исламе? Я понять не могу. Что ты не можешь понять? Говорю, кто говорит, что в исламе женщин ущемляют? Хайрма, там же видишь ситуацию, что именно конкретно это там был типа приемный, там все дела, короче, то есть своя специфическая ситуация. Не просто там она хотела, как Айша, там знания давать, ей просто в кайф был с ней там базарить с людьми. У Айши приемных там никого не было, там, это другой случай. Я не про нее, я знаю, что вообще не было. Я имею в виду вот тот пример, который вот когда пророк сказал, типа, покорми его грудью, и, мол, все нормально, там-то была ситуация в том, что это был именно приемный, то есть там специфика ситуации была. Это просто Айша решила... Но он уже с волосами, с бородой он, поэтому муж ее там ревновал. Да, я понимаю, я это говорю. Пророк сказал, накорми ее грудью, его грудью, тогда он не будет. Она накормила, говорит, и он перестал ревновать приемному сыну. Да. Вот. Но это же не была ситуация, когда эта женщина пришла к пророку, сказала, типа, вот я хочу обучать людей религии, мне вот в кайф, чтобы мне здесь там левые мужики заходили в дом. И он на это ей сказал, ну вот, иди там, пусть твоя родственница, там, племянница или кто-то там накормит его груди и заходи. Там же не в этом была суть. То есть, получается, однозначно сказать, что только что только жены пророка, они сделали иштихад, а не Айша. Там нельзя, то есть там равнозначно. То есть и те думали, а в итоге иджма, то есть большинство ученых сказали, что Айша была не права. Ну, она там много раз была не права, у нее там через раз были, подожди, ошибки. как она была не права, если она рассказывает, пророк зашел, у нее сидит непонятный пассажир, он говорит, кто это такой, недоволен, по его лицу она поняла, что это он недоволен. Алло, где сказано, что он маленький мальчик? Прочитай этот хадис. Не, я имею в виду, я имею в виду, знаешь, как вендет хаджосри, там почитай, некий человек, до цыга, некий мальчик, да, некий человек, до цыга, некий мальчик, да, цыга. Я имею в виду, что когда он стал молочным, ее Подожди, остановись. А когда он был маленький. Это что такое? Подожди, остановись. Молочный это что? Ну, молочный это просто, смотри, вот если там, например, там парень один, да, допустим, не знаю, русский парень, да, вот тебе для примера, да, есть арабка, например, да, и вот они живут где-нибудь там, не знаю, в каком-нибудь месте, да, и вот у их родителей, у их матери нету молока, да, или в силу каких-то условий так произошло, что у них они вызывают женщину, которая кормит и этого парня, русского, маленького мальчика, и вот эту девочку, арабку маленькую, кормит. И вот если она их кормилица, то по исламу они не могут жениться. То есть все, они родственники, молочные родственники. Окей, когда они вырастут, все, это не имеет значения. Самое интересное, знаете, что на двоюродной сестре женятся. Самое прикольное. Генетический родственник, реальный.
на него женятся. А то, что это молоко, в общем, устанавливает родство, это было, такие поверья были Ну да, это в я в это зачатках. верю, да, это правильно было. В Ну да, зачатках это, науки у Галена говорят, там, типа, если одна женщина кормит, из нее формируются кости и окей, устанавливается как бы окей. родство, типа, это у Галена было. Эти это приняли и запретили, а на генетическую двоюродную сестру женился. Подожди, а тебе не кажется, что это было просто политически, чтобы брать вот чужие жен или там просто связывать с ними, с этим племенем или там как? Потому что если мы читаем с самого начала, там получается, что дети между собой сношались, так получается, да? Если мы берем начало. Если мы берем Адама и Еву там, или как, откуда вы... Ну, я поэтому это говорю. Классическая история. Адам первый человек, Ева тоже первый человек. И, соответственно, их дети Да. там парами рождались. Это у всех так. У Ну христиан да. это аврамическая Ну, традиция. подожди. Вначале можно было, а сейчас нельзя, да? Так Ну получается. да, это у всех так. Но имеется в виду, в аврамизме это везде Подожди. такая тема. Ну, смотри. Я с тобой согласен на 100%. Вот смотри, вот я появился на эту землю, вот мне понравилась вот эта девушка, например. Я хочу... Нет, мне нельзя. Почему мне нельзя? Ну, раньше же было. Мне нельзя. Почему? Ну, понимаешь, смотри, это не аргумент, если брать именно вот религиозные например. постулаты, это не аргумент. Ты можешь это сделать, но ты будешь в грехе, и она тоже. Ну подожди, в чем? Подожди, Адам и Где-то Еве не было были в в грехе? грехе, получается. Где они В валяют грехе, барабы в грехе? У них это в грехе, разрешено. в грехе, он-то имеет в виду родной брат, родная сестра, правильно я понял? Ну да. Это харам. Почему? Потому Ну что, подожди, почему Бог, смотри, смотри, концепция, окей, знаешь, в чем? В том, что у Адама была своя движуха, да, потом пришли пророки, каждый пророк, он там чуть-чуть корректирует разные темы, потому что ситуация меняется по жизни, да. окей, Вот. хорошо, я И понял, подожди, у остановись. иудеев там одна тема, ну, понимаешь, да, запреты, разрешения Я меняются. понял. Смотри, Бог создал человека, Он создал землю, Он создал все, но Он не создал людей, чтобы люди по-разному рассуждали. Да. Смотри, мы Смотрите, сейчас... короче, Богу нужно было, чтобы люди произошли от инцеста, который абсолютно исключено. 99% плода рождается мертвым. Это исключено. Алло, 29 от родного брата и сестры рождается 99% мертвый Окей, плод. хорошо, откуда появились дальше люди? Но мы это не знаем. Том, я тебе больше того скажу, это все эти предания в исламе, это Исраилят. То есть это даже, этом нету никакой основы ни в Коране, ни в Сунне. Они просто брали Исраилят, то есть это иудейские разные рассказы, и, соответственно... Но почему тогда вы мусульмане в данном случае... Подожди, в данном случае, почему вы используете этот Исраилят как ответ? У вас очень зря используют. У вас в исламе что сказано, что было после Адама и Хавы? В исламе есть разные мнения. Если брать именно большинство, да, если мы о большинстве говорим, там они говорят, что они были первые люди. А есть, например, мнение других шейхов, которые говорят, то, что Адам и Ева, он был именно первый разумный человек. То есть тот, кто умел разговаривать. Его именам Всевышнему. Не, я тебя не спрашиваю, что говорят шейхи. Он Я тебе говорю, какой асар, хадис или аят. Все, что ты там найдешь, это Исраилят или свои личные мнения. Не, это Исраилят чисто. То есть у вас непонятно, да, что было после ислама, ни хадиса, ни аята, я тебе больше того скажу, у нас все непонятно, если вот честно смотреть, в том плане, что есть вот Коран, там как бы сказано, что он не будет изменен, что об этом Всевышний позаботится. Обо всем остальном это уже голову включайте, там, анализируйте, думайте, будут ошибаться, будут не ошибаться. Это, конечно... От шумер, этих сказок шумерских времен, табличек этих, от них взяли там египтяне, у египтян Подожди, он тебе говорит, подожди, остановись, он тебе говорит, ну, они взяли, откуда они взяли? Он говорит, ну, верьте, не верьте, там дальше можете верить в другого. Он так говорит, это правда.
Я взят от шумер там. Вот шумер взяли, египтяне от них взяли, евреи от них взяли, Блин, это христиане. 100% я с тобой согласен. Они взяли оттуда. Но не взяли они от Бога, потому что они Бога даже не знают. Но он просто верит в то, что он верит. Вендетта, слышишь? Ты тут? Когда изменила Коран, съев аята, это мнение именно в суннизме. Его нету в шиизме, в ибадизме, короче, 150 измов его нету, понимаешь? Это именно Его- чистый суннизм. Коран. Когда изменила Коран, съев аят. Вендетта, ты тут? Мы все здесь. سمع الله لمن حمده الله أكبر. Размуть такого человека Абдулрахман, под подожди, ником. Абдулрахман, смотри, смотри, ребята, вот я смотрю, у нас сейчас 9 человек здесь и 141 за экраном, смотрите. Вы все преподаете, что Аллах это, ну, пророк Мухаммед это, ну, чистый человек, ну. А вы верите в то, что это выдуманный человек? Ну, здесь дело не в том, что верит, как сказать, ни один уважающий историк не сомневается в том, что такая личность была. Другой вопрос, то, что мусульмане считают его достойным человеком и, ну, таким прям самым таким красавчиком. А историки говорят, ну, Ни был такой один человек. историк не может привести ни одного исторического факта о существовании Мухаммеда, кроме балабольства. Ну, видишь, вот с ведущим я согласен. Ну, это чисто, вот это чисто выдуманный человек. Ну, давайте так рассуждать. Ну, честное слово. Я даже соглашусь, что Моисей это тоже выдуманный человек. После твоей смерти ты тоже будешь выдуманным человеком. Ну, например, ну подожди, ну я умру, я не... Вендетта, Мы слышишь? все умрем. Мы все умрем. И гулем Ну, не подожди, попадем, Давайте сразу ребят. поплачем за нас. И гулем не попадем. Мы все Ну, подожди. умрем. Бля, вы заколебали, бля. Умрем, не умрем, бля. брата, Ну, получается... ведущий, остановись. Ну, нельзя уже так все время умирать. Ну, честное слово, ну Лишать- мы умрем. Ну, Разве можно их лишать гули, пускай он помечтает? Ой, бля. Вот, Давайте Том, давайте смотри, нормально. не Да, из-за я вас не из-за слушаю. того, что вот мусульмане, да, вот просто ты, да, смотри, первый момент, то есть почему большинство историков, им плевать и на ислам, там, и на иудаизм, и на все, они просто историки, у них там наука, знаешь, и плевать на все, они не ангажированы. Окей, Вот, хорошо, смотри. я понял. Давай. Ведущий Хашуя. В хронике пресвитера там описывается, что есть такая движуха, и ею руководит некий Мухаммад, понимаешь? То есть это что? Я тебя не слышу, тебя Слухаешь, перебиваю. слухаешь, слушай. Ребята, не перебивайте его, пожалуйста. Если ты погуглишь Фомы Пресвитера, то есть о том, что некая движуха оттуда идет, и угроза идет со стороны Хиджаза, ну вот со стороны Мекки, Медины, короче, что арабы там набирают силы и так далее, об этом есть несколько исторических свидетельств, в которых никто не сомневается. Просто я даже не уверен, зачем как бы... То есть впадать в теорию заговора, если это, ну, объективно он был. Вы можете считать его плохим человеком, хорошим, но зачем уходить в теорию заговора? Подожди. В чем было его заговор? Ну смотри, он сейчас живет на этой земле, например, вот эта страна, о чем ты говоришь, ее никто не воюет, не завоюет. Я не могу понять, в чем здесь проблема? Нет, я просто неправильно тебя, может, понял. Я думаю, что ты имеешь в виду, что, возможно, такого человека вообще не было, как Мухаммад, саллаллаху алейхи. Ну они были, ну это вымышленные просто персонажи, конечно. Это даже Ну, Моисей... вот смотри, это вымышленный, был, это значит, смотри, его нет, правильно? Нет, это был человек, я тебе сразу говорю, это был человек, но он был дальше придуманный, чтобы, просто рассказать за него будущее. Вот это, например, как сейчас, давай я тебе объясню, чтобы ты понял, ты понимаешь, что, подожди, вот сейчас Путин, вот, например, Путин, вот это вот, вообще никто. Давай мы с него сделаем идола.
Вот и начинается, вот давай будем его рисовать. Его помнят люди? Помнят, конечно, помнят. Живой, живой. Давай будем дальше продвигать. Да подожди, Меня при чем слышно ты... вообще? Конечно, тебя слышно. Ну что ты материшься Вот все время? вопрос есть. Есть вопрос ко всем. Давай. Современному человеку, чтобы понять хадисы или Коран, нужен посредник, да, как я понимаю, да? Шейх нужен, в халаты, шейх нужен. В халаты и платке. Я вообще не понимаю хадисы и Коран, я вообще не понимаю, о чем ты говоришь. Он специально так замутен, да? Ну, это ты так просто рассказал. Ну скажи мне, пожалуйста, по-другому, чтобы я понимал тебя. Ну, я же Ну скажи мне. Ну, скажи мне, пожалуйста, по-другому. Это что такое хадисы и Коран? Вот я не могу понять. Это что такое? У тебя есть Это опыт? ты не понимаешь. Походу, Ну никто да, не я не... понимает, да? Ну подожди, ну ты же творец мира. С какого Ты мне периода времени, Я- люди перестали понимать? Людям нужен посредник. Я не знаю. И это всегда было. Я же- Смотри, подожди. Не посредник, а пастух. Вот прямо говорю, пастух, потому что баранам всегда нужен пастух. Подожди, ведущий, Да. остановись. Вот я родился на эту землю. Мне сейчас 25 лет. 25. Я не знаю вообще, о чем ты говоришь. Ты мне хочешь навязать, сказать, что, слушай, есть Коран и есть там сунниты. Я вообще не понимаю. Ты можешь мне предоставить, чтобы я понял, о чем ты говоришь? Вот я завтра умру, блин, и я так и не пойму, о чем мы говорим. Я тебе переведу. Он говорит, что тут сидящий не один человек, пойдя, почитав тафсире Корана, сахих хадисы пророка, не может их понять без шейха Даулятуль ва ислама. В халате и платке какого-то инцестника, который одноглазый, там, циклоп, короче, сидит. Вот такой. Ну я вообще, смотри, я понял тебя, я вообще не понял, о чем ты говоришь. Вот я не могу понять, о чем здесь они говорят. Том, тогда спускайся, ты тут Ну лишний. подожди, ты ну что-то при чем совсем ты... не понимаешь. Ну подожди, ну я спущусь, это не проблема. О чем мы говорим? Есть Бог на земле, да, вы так говорите, есть Бог на земле, да? На земле нету, он может спуститься только на первое небо. И только Окей, оттуда хорошо. слышит. Аллах, когда сидит на своем троне, он глухой. Он специально спускается на первое небо, чтобы послушать, что говорят его рабы. А так он глухой, он там не слышит. Вы видите, ребята, это ведущий, это очень плохой человек. Видите, он даже вашего Бога нарисовал, чтобы мы сами его не верим. Ну, честное слово. Ну, Том, да, я вас смотри, слушаю. смотри, Том, да, я так понял, ты здесь вообще случайно, да. Здесь собрались разные кавказцы, там, чеченцы, ингуши, там, другие, да. Вот, некоторые из них вообще не верят, скажем, вот, в ислам, в Коран, очень критично к этому ко всему относятся, и, скажем так, им вообще на это все по борту. Вот, и маленькая часть... Посылают и Коран, и пророка вместе с ними. Ну вот, да, оскорбляют там, да, и Коран и так далее. Вот, соответственно, и Да, есть да, те, которые... читаем тафсире Корана и сахих хадисы, и пророк оскорбляется. Вот если бы только это бы сделать, было бы замечательно. Чисто вот хадисы и... Когда я только это делаю, сюда приходят всех наших матерей, женщин, детей. Они невежды, они невежды. А тогда вы должны их остановить, а не мы. Вы. Им говорят, что если не знаете... Это ваши бараны, вы своих баранов должны остановить. Том, потом, значит, и, соответственно, вот, и маленькая часть тех, которые вот на исламе и просто дискутируют, общаются, все. Вот тут никто никого не грузит и не пропагандирует. Хорошо, ведущий, подожди, я извиняюсь, что я тебя перебил. Ведущий здесь прав или нет? Вот у меня вопрос тогда тебе. В чем Ведущий, ну, то, что он говорит сейчас, он прав или нет? 100% прав, 100%, 120%. Подожди, я не тебя спрашиваю, я спрашиваю... А я вот просто, этого можно человека. пояснить просто, в чем вот прав? Ну, я не знаю, вот он говорит правду какую-то, я не знаю, он говорит свою правду. Он прав Ну, он или свое нет? мнение говорит.
чем-то он он, мнение у него говорит. правильное мнение, например, то, что там Подожди, а ты национальную с ним не идентичность Твое надо соглашаешься? мнение сохранить. говорит, он тебе разъясняет с твоего Корана, Сунны, пророка, все тебе разъясняет. Номер говорит, иди сам читай, если не веришь. Отвечу Генусу, подождите. Генус, Слушаю. вот толкователи, посредники нужны были с тех пор, как начали искажать истинное толкование. Понимаете? Начали кто-то совать свой фальшивое понимание. Вот поэтому Окей, хорошо, мы поняли. Давай Получается, дальше. что сейчас уже все Остановись. искаженно получилось. врагов много. Остановись, пускай задают вопрос. У любой религии всегда были враги. Так. Они вносили свое. Да, абсолютно. Нет, ты сам не можешь, ты сам залезть, прочитать не можешь, там написано, там тебе и тафсиры есть, и все тебе Я есть. Библию могу прочитать, да. Но я же не могу поверить в все, что там написано. Библию тебе никто не говорит здесь, читай Библию, кто тебе сказал? Тебе с Корана тебе говорят. Твой Коран – любимая книга, которую ты ни хрена не читал. Тафсиры ты тоже не читал. Смотри, остановись, Зим. Причем здесь читал, не читал? Давай, я соглашусь с тобой. 100%, сразу Коран приму. Давай говори по логике. Рассказывай, я хочу, чтобы ты понял, о чем мы говорим. Потому что ты не понимаешь, ты просто читаешь цитаты. Я не хочу. Ну, подожди, ну а при чем здесь? Ну а зачем тогда ты говоришь? Нет, Ну зачем ты тогда говоришь о мире каком-то, а делаешь войну? Зачем ты это говоришь? Какую войну? Я не говорил. Ну, образно говорю, я образно говорю, что, блядь, если ты не убьешь там какого-то человека, блядь, ты не мусульманин или что-то там. Давай где-то. Сам, да. Ты его не убьешь, а он все равно сам умрет. Ну да, ну все, давай, тогда давай, я хочу принять мусульманство. Давай, если оно правильное, я буду соглашаться с ним. Не. Давай. Ты кто? Ну Ты подожди, а христианин? что не? Почему вы, евреи и мусульмане, боитесь? Вот я вам скажу, что христиане говорят. Они тебе сразу сказать, ты готов? Давай мы сейчас будем с тобой говорить. А ты все время боишься. Я не хочу бояться. Ты христианин? Я человек. Давай будем говорить о... Если ты христианин, оставайся христианином. Нет, я хочу быть мусульманином. Ты говоришь о мире, давай будем говорить о мире тогда. Ну, мир существует, а что тебе надо? Ну, мир существует, да, он сейчас существует, но почему-то войны получаются. Я не могу понять, откуда они. Мне кажется, это мусульмане все время виноваты. Или евреи. Войны, вот мусульмане держат свои авианосцы там в Мексиканском заливе, они бомбят там Сан-Франциско. Нет. Ну тогда тебе должно быть известно, кто войну развязывает. Я не знаю, и мне кажется, что в Иране, блин, я сейчас ощущаю, что у меня бензин, 6 долларов стоит, блядь, вот это я ощущаю. Американцы. Ну, это пидорасы, американцы, я с тобой согласен. Окей, хорошо, я с тобой согласен, но подожди, ты говоришь о религии мира, о исламе. Давай, я хочу понять, ну, честное слово. 70% арабской нефти уходит в Америку. Если бы Америки не было, ты бы сегодня почти что бесплатно мог бы заправиться, понимаешь? Окей, хорошо, я с тобой согласен, Ну, давай тогда реши этот вопрос. Я с тобой согласен. Блин, я эту Америку буду сам завтра травить, блин, если она, блин, такая плохая. Давай, я знаю, что она плохая. Я с тобой согласен. Можно два слова ставить, 100% чеченскую нефть вытаскивает Россия. Россия блядь, убила это 300 пидорасы тысяч... вообще, Россия. Ты за Россию даже не... Подожди. Оставил. Аллах воскресе, 32 плюс. Да. Россия вытаскивает 100% нефть, Россия убивает чеченцев. И 400 лет сами признали. Я с тобой согласен на 100%, что Россия это, блин, нехорошая, я не буду материться, потому что здесь это самые плохие люди на земле. Но Россия не жрет 70% мировых ресурсов, как Америка. Вот смотри, вот с этим я хочу разговаривать. Я с тобой согласен. Вот с этим вторым я хочу разговаривать. Не том, а другой вот этот, который говорит. А тебе какое дело? Ты кто по нации? Русский или дагестанец, чеченец? Можешь сказать? Я ичкериец по нации. Тогда тебе не главное Россия враг у тебя? Враг Россия, но Россия это как бы маленькая собачка
Америки в данном регионе, в России. وين ده تقول دخونا قاعد ده إشكريت وين Я ичкириец. Россия это Комнатный, Эчгирит. Тебе не нравится? قاعد ده أنا تقول ده قاعد ده Россия сказала, сама Россия это признается. Российские пропаганды, я слухал, это конкретно. Россия это союзник США, бог. Свобода. Китай, уйгур, буквы Китай, бусул, цар, халат, суэдера. Сум пока один батюш боишь. Буш лукшин, вы? Сокрым алдат, давай, дай это. Баркал. Да, да, как его решай. Hello, شو يحكي السؤال بقى. لبرز كدولدي. شو يستوى عرق دولدي. Да, чечено говорящие сюли. Да, я вас слушаю. Том, украинец ты, да? Да, я украинец, да. Украинцы молодцы. Мгм. У нас у кавказцев хорошее взаимопонимание с украинцами. Ребята, всегда было. я за вас больше знаю, чем вы за себя. Я вас исследовал, я помню еще с 90, это будет 2000 год, да. 2000 год. Да. Я вас знаю очень хорошо, вы очень хорошие ребята. Я знаю, потому что, я помню, тогда мне навязывали, говорили, чеченцы, это, очень плохие люди. Я думаю, не может быть. Я соглашался с ними. Я новости смотрел вот этих русских пидорасов, пока меня не коснулось. И честно, я вам говорю, как есть. Как оно есть. Я А ты соглашаюсь. западной Украины или Да, я западная, да, я западная. Как там в целом вообще вот относятся к кавказцам и вообще вот к неукраинцам? Интересно. Черножопые такие разговоры у вас бывают? Нет, ты Ну, что, только если даже честно. такие вещи, даже я тебя прошу, чтобы ты не употреблял вот эти слова. Я тебя прошу. Это восточная Украина вот так говорила. В западной зайди туда, Я на руках буду носить, Никогда в жизни вот эти слова не употребляй, что в западной Украине говорят черножопые. Никогда в жизни. Я тебе отвечаю, я в Украине сейчас не живу уже 20 лет, но я тебе отвечаю. Никогда в жизни. Ну вот в России никогда, говорят, к сожалению, да. никогда в жизни. Вот в этом и разница. Никогда. В этом и Никогда в разница. жизни. В этом разница между Никогда в жизни. Россией Нас, и вами. смотри, даже в Украине никогда не говорили, нас натравили россияне. Вот это. Почему война появилась в Донецке и в Луганске? Потому что это были засланные ребята. Они сейчас уже жалуются, вы петухи говорите, россияне и так дальше. У нас не было никогда в жизни проблем с русским языком, У нас западно, где я живу, я с тобой разговариваю на русском языке, чтобы ты понимал. Если я такой националист, я бы уже с тобой заставил тебя учить украинский язык. Но я с тобой общаюсь как есть. У нас это вообще нету проблем. Никогда не было. Это просто навязали где-то два человека, что-то рассказали, и мы так живем, Из-за этого получилась война, У нас тоже в Чечне геноцид русских был, они зашли в Чечню. Я с тобой согласен, Да, в Чечне то же да, самое, Да, защитить русских, да, и разбомбили лес Грозный, лес русских, да, с Грозным. 100% я с тобой Война согласен. началась не из-за русского языка. Ага. Из-за того, что Украина полностью захотела отделиться от России. Вот из-за этого началась война. А русский язык русский язык был повод, чтобы начать эту войну. Я с тобой, видишь, это был повод. У нас проблем не было с языком. А с чего начать войну? Вот он ущемляет русскоязычных, До изгнания Януковича в Украине не было ни бандеровцев, ни этих фашистов и так далее. Смотри, я тебе больше скажу. Я в Западной Украине,
И я когда пришел, я пришел служить восточную Украину, не Донецк, а Днепропетровск. И когда я пришел, говорят, вот Бандера пришел, блядь, я вообще его не знал. Ребята, я не знал, что такое Бандера. Вообще, Мальчики трусиков, знал ты мальчиков трусиков? Подожди, я за 96-й год говорю. Я не знал, что такое Бандера. Мне говорят, вот Бандера пришел. Я говорю, а это кто такой? Они все знают, а я не знаю. Меня обвиняют, что я Бандера, а я не знаю, кто такой Бандера. 93-й я призвался, в 96-м я уже уволился. Ты понимаешь, о чем мы говорим? Это уже было настроено, блин, армия. Я тебе могу сказать, сегодня в России, если ты будешь слушать Верку Сердючку, тебя в тюрьму посадят сразу. С тобой согласен 100%. 100%. Ты прав. Вот видишь, в чем мы говорим. Мы даже не знали, кто это такой Бандера. Мы жили, просто живем. Нас призвали в армию, мы служим, блин. Говорят, Бандера, блядь, кто это такой, ребят? Я его вообще не знаю. Вот и сейчас я его знаю, и у меня есть в моем ТикТоке портрет его. Конечно, я сейчас буду за него. Я его историю изучаю, блин. Я не могу понять, кто это дедушка. Поэтому так же самое и... Рахматуллахи та'аля ва баракатуху. О, блядь, мне нравится этот пацан. وعلينا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والسلاته أليته ونيجريته كبشكو ويكريته بعد. Молодец, молодец. Ребята, задавайте вопросы, если у вас есть вопросы, чтобы я понимал. Я слышал, что у тебя новые аяты. Тафсир этим аятам Пармат будет делать. Кто их делает? Великий ученый ядреных исламских наук. Кажется, это недостоверно у тебя аяты. Там нет насилия, там жестокости. Вот, Наш пахан по понятиям. Это сура Аль-Падлиз из блатного Корана. С вами нет принуждения. Достоин. Маршал. Маршал. 9 мая праздник. Кто праздновал? Признавайте сегодня. Ой, 9 сур, 29 аят, дуешь. Аж духой на 9 мая. Убивайте неверно. Кстати, там, что там, ветеранам платят в Казахстане 811 тысяч рублей, а в России платят 10 тысяч рублей. Мурат, Это чтобы в один день бухнуть как следует. На 10 тысяч белку купишь и отдохнешь. и Северной Кореи салты бұрқ шагат деш, представлять деш, антигитлеровский коалиции Аль-Бубар, мацхалаш, Да, будущие фашисты будут называть себя антифашистами. Бождик дух.
Alan set girişin. Datu set. Великая. الشباب حاولوا يشتغلوا حاجة съемки полностью их اشتغل Set kik hoşulur bu ögdeli yetsoj. Esam tā veliki hilč, tā jidriona hilč, oga jēdirni bomba hilč. To set kuda yetçu. Esam tuğriyat. Sari şa buer şa tagilçu. Oqtağım yayit. Esma yava mustroju. Jidriona mahт elcan. Adolç madari. Вендер, представь себе, великая держава в кавычках, вторая армия мира просила у Америки перемирие на 9 мая. Murat, sen bu her şey giriyor. Da böyle değil. Her şey giriyor. Пример хотите приведу? Я вообще не смотрел этот их парад. Фицо и Мицо и Америка. Так, Южной, Северной Корее, Африки, за диктаторство людей, короче. Так, Цама лета эсер. Нохчи бац. Цере авиация, ПВО яц. Представь, Цад то сетка цатуш. Раскши багариши мершу аяхан парад дирк нохч. Никто не боялся, что-то прилетит. Чеченцы ничего не боялись. Спокойно провели парад независимости. А тут на великий День Победы, то сетка, то ядерный бомбы, шмук, короче, джим, до из-за чадель, короче, хирякуешь, парад дешь. Представь, дойш просто абсурд. Сагу вопрос, дугаешь он тебя. И полностью украинец, ламбешали, Ахмат, я, и шон база тебя, чагатте. И дукса вопрос. إيش أوكرانيا جماعة لا مش داش أبو كريم Сон Алдит, слушай, благодарю всех за подарки, кафиров, мусульман, буддистов, кришнаитов, ягоды всех. Спасибо за подарки. Подожди, тебе все дарят, а мне никто не дарит. Я не могу понять, почему. Бандеровец, поэтому. Спасибо, я рад, что ты мне назвал себя бандеровец. Честное слово. Я очень люблю вот эти слова. Блин, я его не знал, блин, но я его люблю сейчас. Честное слово. Полюбил. Из-за вас. как сказал Кадыров, он мой кумир, я его люблю. Он мой кумир, блин. Кадыров это Путина, блядь, это пидораса любил, блин. Ну а Бандера при чем здесь? Это самый лучший брат. Это дедушка, самый хороший дедушка. Он никого не обижал. Он хотел, чтобы мы жили свободно. Вот. Поэтому его не возненавидели. Да, Бандера неплохой парень был. Да. Вот это как вы, у вас этот Дудаев хотел, чтобы мы жили свободно, например. И поэтому вот так получилось. Да, совершенно верно. Поэтому и Гитлер его посадил. Из-за того, что он хотел отдельно государство. Да, да. Он не подключился к нему. Да, я с тобой согласен. Ты правду говоришь. Нехорошие люди. А вот этот ведущий, это кто такой? Я так не могу понять, кто он. Я его все время вижу, блин. Я на него подписан, и я его не могу понять, кто он есть. Это... Ахи? Кто? Шалом всем, кого не видел.
Ведущий на евреев работает. А, он Просто это не... Он, блин, нехороший человек, да? Ну и почему? Для Ну, кого есть. хороший, для кого не хороший? Но если он на евреев работает, он значит нехороший человек. Почему? Подожди, это у всех, кто работает на еврея, это хорошие люди, да? Ну, если кто-то работает на евреев и не может сам зарабатывать деньги, почему нет? Нет, а ребята зарабатывают, но смотри, я вышел на работу, зарабатываю деньги. Ну, Я зарабатываю, но смотри, и ты мне говоришь, ты работаешь на евреев, не могу понять, в чем здесь вот это. ну в Я какой сфере ты работаю, работаешь? Где ты работаешь? да какая разница, я Ну, зарабатываю большая деньги разница. просто. Ну, я тебе расскажу. Ну, Работаешь например, ты... я работаю в банке, Ну, который банк принадлежит евреям, так получается? значит, это Я харам, не... если это вообще банк харам. принадлежит евреев, то ты работаешь на евреев. Харам Я это в банке вообще... работать. Да? Подожди, я вообще не знаю, кто там в банке есть. Ты мне сейчас Ну. сказал, что это еврей. Но если ты узнаешь, что ты еврей, ты уволишься? Конечно нет, ну я Ну, зарабатываю деньги, при чем здесь это? ну все. Ну когда ты мне говоришь, блин, что ты работаешь на еврея, это уже, блядь, Ну, я тебе, во-первых, я называется, тебе не что... говорил, что ты работаешь на евреев, как бы, да. То я говорил вообще, Ну да, да. но я тут в шутку, как бы, да, сказал ведущему что-то, а ты почему вмешался? Ну да, поэтому Ну, я в принципе, как согласился, бы ну так. честное слово, ну так нельзя Ну, говорить. и нет, Ну, ну, опять же, еще раз, если кто-то работает на евреев, он плохой человек или хороший, ну, как бы не конечно, определить. ну конечно, когда ты говоришь, что, блин, я работаю на еврея, это уже все, Ну, блин. Это почему? я работаю, смотри, я работаю на черного. На Это кого уже ты работаешь? начинается, ну, например, я На работаю черного, на если ты черного. работаешь, да, если ты на черном Да. работаешь, то тебе повезло. Ага. Да. Ой, блин. Я знаю, кто такой Блядь. черный. Весь алюминиум, как бы, да, весь российский алюминиум и так далее. Это был черный. Весь Советский Союз, да, скажем так. Тебе повезло бы, если ты работал на него. Но тебе, скорее всего, не повезло, поэтому так огорчаешься. Да не, мне повезло, блин. В том-то суть, что мне повезло. Так Я не повезло тебе? работаю на этого. Я Ну не все. работаю. Поэтому, когда ты задаешь такие вопросы, блядь, мне не нравится. Я вот это. вопрос тебе вообще не задавал никакой. Я потом тебе, когда ты уже начал задавать мне вопросы, я тебе вопросом на вопрос, как бы, я спросил, я говорю, а в чем твоя проблема, как бы, почему ты плохой человек, если ты работаешь на евреев? Все. Потому что ты начал этот разговор со Ну, мной. ты говоришь, что... Не я начал с тобой этот разговор, понимаешь, в чем дело, Том? Лазик, я извиняюсь, но я понял, блин. Я Ну извиняюсь, все. конечно, но когда ты задал вопрос, ты работаешь на еврея, ну зачем такие вопросы задавать? Я тебе Ты этот робишь вопрос задал, потому что ты начал со мной разговаривать. ты Ты говоришь сказал, честное ты слово. начал мне делать замечания, и поэтому у нас с тобой Окей, появился хорошо, диалог. Понимаешь, в чем все, дело, Том? Все, Том. я понял. Все, ты понял теперь? Я понял, блядь, давай Все, не задавай хорошо, дальше, Том. потому что я сейчас буду тебя, это самое. Окей, Что я ты понял. будешь от меня сейчас? Ну, ебать, ну надо тебе надо или нет? Ну, мне интересно, как у тебя это получится, как бы, да. Давай попробуй. А ну давай. Что ты там кого-то ебать будешь, я не понял. Давай, покажи, как ты это делаешь. Окей, хорошо, не будем. Ну, давай, сейчас. давай, Мы сейчас давай, не Том. будем, потому что мы в Не, чужом эфире. будем, Том, почему не? Мне даже стало Не-не. интересно, да. Ну давай. Ты мазохист? Мне Нет, кажется, это не ты мазохист, еврей, я... ты Нет, мазохист. нет, Том, нет. Ты-то балабол, как бы, да. Вот я хочу это доказать сейчас. Давай покажи, А какой что ты ты балабол. докажешь? Что ты докажешь? Что ты То, что я балабол. тебя выебал? То, что ты То, что я пиздишь. тебя выебал? Ну, Нет, при тебе не чем? выебал. Ну, я тебя 2 раза выебал. Как тебе выебал? Ну, ты что, не запомнил или Своим как? пиздобольством ты меня выебал? Я не Ребята, помню. давайте Всё, не будем всё. материться. Ну. Все. Я Ну все, извиняюсь. Сейчас... так, еще Да, раз. да, Послушай, да, я Том, перед Лазиком извинюсь. Лазик, я извиняйся, проси прощения, давай. Да, я извиняюсь перед тобой, потому что в эфире нельзя так материться. Вот Нет, это честно. потому что нельзя просто так балаболить, как бы, из-за этого извиняюсь. Нет, я Не, просто ну в всё. эфире извиняюсь. А То, ты что извиняйся, петух, потому что ты за свои ну, слова. подожди, Мужчина, когда что-то говорит, он должен отвечать за свои слова. Окей, Ты хорошо, за них не смотри, отвечаешь. окей, Ну, я ты отвечаю, понял, да, что я тебе- пробалаболился. да, я- Извиняйся за да, я это. отвечу, Давай. блин, ты. Говори. То, что Ты ты извиняйся. пидорас, А. я не буду Ну перед вот тобой всё. извиняться. Ты видишь, а ты Всё. вот только что ты сейчас подгорел. Ты сейчас что сделал?
Ты сейчас, Например. ты понял, Ну, что я ты тебе сказал, говорил, что ты нельзя в этом понял, эфире ты понял, что ты материться. сказал глупость, что ты подгорел, выражайся. дурачок, и все. Да хватит Я не обзываешься. хочу в этом эфире. Да Вендетта, я, давай. короче, да, Я Тома был выключил я. Просто даже не это прогонишь. невыносимо вот это слушать. Я не знаю, что это за детский сад тут начался. Вроде взрослые Правильно люди. выключил, правильно, надо было чуть раньше выключить. Полнейшую, просто не знаю, к чему это вообще все было. Давайте возвращаться в тему. Тема такая, да, если можно, с вашего позволения. Ну, оставь, я чуть-чуть сглупил, как бы, да, я спустился туда вниз, где они находятся. Неважно. Вот эта тема, работаешь на еврея и так далее, как бы, да. В смысле? Что значит работаешь на еврея? Кто еврей тебе говорит, как бы, и говорит, что тебе делать и так далее. Работы, есть какие-то работы. Кто-то работает в Фейсбуке, кто-то работает там за компьютером, кто-то работает на Цукерберга и так далее. Я вот просто не могу понять эту тему. Я работаю на еврея. Ну, хорошо, ты работаешь на китайца, на еврея, на того или иного человека, как бы. Не хочешь на кого-то работать. Создай что-то свое, как бы. Пускай работает на тебя. Как бы ты, в чем проблема, даже если ты работаешь на ту или иную национальность, как бы, да, скажем так, ну, это будь то он еврей, будь и китайцам и так далее. В чем проблема? Не хочешь работать на дядю, будь сам. У вас Моссады, штат-тест у вас, Моссады. Алхамдулилля, я чеченский, горский, еврей, мусульманин, кришнаит, буддист во Христе. Вендетта, Моссад везде. Моссад всемогущий. Так что пусть все боятся. Что ты понимал, этот штаб Моссада, как бы, да. Ну вот прям... Не, Моссада нужно бояться тем, кто хотят еврейскому народу какую-то проблему сделать. Вот им как раз-таки нужно. Мне Моссада бояться не нужно. Потому что у меня нет никаких проблем с еврейским народом. Вот те, кому их нужно бояться, у них какие-то проблемы с ними есть, но открытым забралом это евреям сказать кишка тонка. Понимаешь? Вот если у кого-то есть к евреям претензии, вопросы, проблемы, пускай скажут открыто. Даже этот Вендетта Кутаев, который у него просто вот это слово сионизм с языка нельзя снять, когда ему прямой вопрос задают, что ты имеешь против сионизма? Нет, ничего, нормально, все, ничего не имею против. У меня нету врагов среди евреев, сионистов, все нормально. Просто вот днями, ночами сидят, Он просто сионизм. за англосаксами прятаться начинает. На них валить начинает, на англосаксов. Межи дамса цвет пелдет. Реш багар бол шамбат год амалеон эцнах. Цана ورم بيحكت بلرس وإشت قيتم بوش بولناخ بويتارنا radikalizirovati bin bolnavana hundelč. Aršādlo dünya ad Irak cerg iwaint da loič. Цундейл таван бук. Ишт. О dünya не бяхкма буйтига в любом случае. Целая нақой веш қоман долда. Шәуе гүстейінці тағаны гүш бәхтсоныш, тағаны дәжі. Бұр ел дуашцы ол қаму ол дүнен чуа. Тәмшін бұқыш. Сонда школшка қи
Way diyoruz doluşkayna kakras itemşi humşile way yol pakale niş duqaber şkol şiyaha boç itemş bülbülü otstemşi qolu религиозный и ум хочу тюан. Цуте хоушин ишта безграмотный вообще цао лунен чуалил что хумана ца وين قاعدين قديش ديك تا هم قيتم بوش اشتا ندلنا ويدني اشت حلقي نقوي صنديو اشت قيتم بوقين توقشو بولشي شوز تغي اتقو شري بيرزي ناخا قوقوين وقشو بولش تار ديش دول قميل وبشي حيقل دوش قميلش ديش نا بوقوي قنبل ناخ По поводу сионизма. Сионизм, вот есть здесь тупорылые, которые здесь бегают, говорят то, что якобы мы не против иудеев, там, не против евреев, мы против сионистов. Вы идиоты, чтобы вы понимали, что вы вот сейчас слушаете, да, сионизм, даже если вот Теодор Герцель был атеистом и так далее, как бы, да, ну, кто-то говорит, что он был атеистом, кто-то говорил, что он был там просто верующим и так далее. Он слово взял это с религиозной тематики, как бы, да, это гора Сиона, который в Иерусалиме, это исторически родина наша, по той причине, потому что здесь проживали здесь, и земля эта была дарована нам Всевышним, как бы, это было 30,5 тысяч лет назад, да. Там ты не можешь разделять религиозную тематику, как бы, да, и историческую тематику. Она вместе, это все скрещено, как бы, да, это та же самая тематика. Ты когда говоришь, что вот я, допустим, не люблю только сионистов, как бы, а вот к евреям ничего плохого не имею, вы должны понимать то, что здесь это все взаимосвязано. Оно так не работает. Это то же самое, что сказать чеченцу. То есть я не имею проблем с чеченцами, пока у них нету вот этого нохчала. Если да, пока ты не живешь у себя дома, как бы, да. Да, если вот ты следуешь своему как-то, то тогда у меня проблемы. Если ты просто какой-то чеченец, который не помнит своего там родства и не знает свои корни, вот с такими у меня проблем нет. А вот чеченец, который придерживается нохчала, это уже проблема. Это вот так звучит. Короче, когда ты умрешь, как бы у местного управления не будет. Лазик, это у вас есть люди, как они называются, с этими, с боковыми, длинными у них. Нетуре карта, а я тебе про них расскажу. Нетуре карта, их, короче, ну их, по-моему, 10 тысяч человек вообще. Они, по-моему, как и наши ваххабисты, вот такие сектанты, по-моему. Они, это секта, ну их не больше, чем 10 тысяч человек, основная их масса проживает в Америке. И они, чтобы ты понимал, вот они конкретно, да, вот я их за евреев вообще не считаю. Ну, они евреи, как бы, я не могу от этого отказываться. Но я их не считаю, я от них отказываюсь по той причине, потому что я считаю их просто глупыми людьми, как бы, тупыми и так далее. Ну да, они тоже говорят, что нету никакой Израиль, там, Палестина, государство там. Да, нет, но они верят по-другому, Мурат. Мурат, чтобы ты понимал, вот они ими гордятся, как рассказывают, вот посмотрите на них, как бы, они наши друзья, они наши братья. Знаешь, во что они верят? Они верят в то, что если каждый еврей станет верующим, то придет, как бы, да, Мессия, и все остальные, вот как говорят здесь, обвиняют в каком-то рабстве и так далее, как бы, да, придет Мессия, ты спустится третий храм, как бы, да, вот сверху вниз. Дай Бог, чтобы спустился третий храм, но не по той причине, как они говорят. Я в это не верю. И вот и каждый из этих идиотов, которые рассказывают и говорят, вот эти евреи наши братья, вот этот идиот будет, как бы, и ему поклоняться. Понимаешь, в чем дело? А их всего лишь 10 тысяч человек из всего нашего народа. 10 тысяч. Это такая секта, как бы. Да, я знаю. Да, это небольшая секта. Когда между собой чеченцами говорю, я иногда сарказмом. Вот у Израиля тоже есть свои ваххабисты, короче, сектанты, как и у нас
ваххабисты, сектанты. Не, но эти сектанты, допустим, они самоубийцы, когда они так делают. А вот те сектанты, они убийцы, когда они это делают. Понимаешь, в чем дело? Как бы этих я не оправдываю, это тоже говно как бы для меня, да, вот считается, вот я лично их воспринимаю как говно, скажем так, да. Но они при этом как бы ну, кровожадно ничего не делают, они делают вред мне, они только мне делают вред. А те делают вред как бы вообще все планете ходят и вот с ножом это показывают, как бы, да. Да, это точно. Без разницы, кем он не был. Если они угрожают миру или людям, короче. Эти приносят вред только нам, только нашему народу приносят. Они только себе приносят вред, как бы. У нас внутри в народе, как бы, да, вот они приносят нам вред. Это вот чистый манкурты, Они да, вот на что средина. ссылаются? На Талмуд или как? Там? Они не на Талмуд, не, у них есть своя трактовка, как бы, ну, тоже может быть там, Талмуд, опять же, Талмуд это каждый ученый, который приносит, как бы, трактует какую-то там свое. Опять же, вот у нас здесь разговор как происходил на эту тему, правильно? Вот что такое Талмуд, как бы, да, вот трактовки. И у нас есть постоянно споры с этим, как кто-то принимает, кто-то не принимает, кто-то соглашается и так далее, как бы, да. Но мы видим, мы прогрессируем, понимаешь, в чем дело? Мы прогрессируем, мы идем дальше. Мы говорим, не, так не может быть. Нет. Знаешь, что это не может быть, что Всевышний так сказал, не может быть, что Всевышний такое мог нам вообще дать, как бы, и так далее. Как бы. Нет, мы от этого отказываемся. И происходят постоянно какие-то споры, как бы, ну, внутри себя. Ну, там нету крови. Там нету крови. Там нет убийства, там нет завоевывания, там нету забрать или там что-то там отнять и так далее. Как нету этого. Тут, когда мне вот карту эту показывают, да, вот это уже проходили, я не знаю, кто слышал, кто не слышал, как бы это вчера, по-моему, говорил. Та же самая карта, той же Палестины, как они ее сегодня показывают. Они ее показывают в 1946 году. Израиль получил свою независимость в 1948 вообще. Вот этот кусок тоже остался после того, что все арабские страны как получили свою независимость на нашей территории, да, ну, исторически иудейской территории, скажем так, да. И остался этот кусок, и тут арабы, проживающие здесь, как бы, да, сейчас еще претендуют на то, чтобы забрать и этот кусок тоже. Вот кусочек, не кусок, а кусочек. Тоже Палестины. И вот так, как он выглядит сегодня, допустим, да, и они показывают. Вот была зеленая карта, потом она желтая, и с каждым годом она становится все желтее и желтее. Так, там она не с каждым годом становится, с каждым днем, когда нас пытались убивать, она становилась желтая. Потому что 48... Было так, когда разделили, те арабы, которые были с деньгами, ну как, кто землей владел, они за большие деньги продали израильтянам эти свои земли. Хозяева земли там были, богатые арабы там были. Они продали землю, ушли. А эти говорят, это земля, мы здесь обрабатывали землю. Это не твоя земля была. Твои вот эти, которые верхушки, они продали эту землю. Если я купил, это моя земля, правильно? Я большие деньги заплатил. 5-10 раз дороже взял, купил эту пустыню, которая ничего не росло, но я купил эти земли. Если я там где-то что-то коз спас, это не моя земля была. На моей земле пошли козы. Это их не арабы сами продали эти земли, уехали. Ну, не совсем так все было. Они начинают карту показывать с 1946 года. Почему они начинают ее показывать с 1946-го? Потому что до 1946-го эта карта была больше. Эта карта именно Палестины, вот как она называлась Палестина, она выглядела намного больше. В 1946 году Иордания... Я ничего не говорю. Те, которые владели этой землей, хозяева, они продали свои земли, уехали. Они не тоже продали, смотрите, чуть по-другому происходило, как продали, да, потом покупали и так далее. Но они отказались, им сказали, что те арабы, которые получили на территории Палестины подмандатной Британии на тот момент, они получили свою независимость, это была Иордания, это часть Египта, это часть там Ливана и так далее, как бы, да. Карта выглядела по-другому Палестины, она не такая была, как они ее показывают сегодня. Она была намного шире, намного больше.
И арабы, проживающие здесь с евреями, получили свою независимость. Они получили свои страны. И теперь, когда евреи начали получать свою независимость, вот когда тоже в 48 году должны были ее получить, и тем арабам, которые остались здесь с нами проживать, не перешли к своим братьям в Иорданию, как бы, остались здесь проживать на той куске земли, который еще как бы был под мандатом Британии. И теперь им британцы говорят, вот дайте что, и вам еще одна арабская страна, как бы, да, вот и евреи пускай тоже проживают на своей земле, как бы, да. Мы им дадим чуть-чуть, вообще чуть-чуть, пипец, вот мизерную какую-то часть, да, вот как Чечня сегодня выглядит, допустим. И они говорят, нет, ни хрена, говорят. И теперь эти арабы, которые уже получили свою независимость на территории Палестины, им говорят, давайте сюда зайдите, говорит, мы их, говорит, убьем, говорит, а вы потом туда зайдете, говорит, и все остальное получите, все получите. Не делитесь с евреями ничем, как бы, да. Вот мы получили, все получили, как бы, мы все арабы, только арабы здесь даже проживают. Понимаете? И вот так вот получается, что вот этот кусок, вот этот мизерный кусок, да, вот как сегодня карта израильская выглядит, да, вот по сравнению с этим Ближним Востоком. И вот так вот эта карта желтела. Ну, они показывают сначала зеленую, как бы, а потом вот она желтеет. Желтеет по какой причине? Потому что с каждым разом, как не получалось нас убивать, мы забирали какую-то буферную зону. Пытаются нас убить, оп, буферная зона. Пытаются убить, оп, буферная зона. И, ну, те арабы, которые захотели жить с нами, они остались. Здесь живут их 2,5 миллиона. 2 миллиона, 2,5, я не знаю, тут надо, ну, как, по-моему, 2 миллиона 100% живут, да? А те арабы, которых арабы попросили выйти, чтобы нас убить, вот живут там, где они живут сегодня, в Газа, Рамалла и так далее. Но это Газа и Рамалла была оккупирована с 48 по 67 год. Кем? Арабами? Так египтяне там были, короче. Они, короче говоря, земли вы им отдали, а этих не приняли, этих, кто там проживал, они к себе не пустили, египтяне, этих палестинцев. Они их отрубили от себя, это Газа. Ну, я же об этом говорю. Да. Они их себе, они там жили на Синайском полуострове, там это, что вы захватили, когда они там жили, а Египту отдали Синай, они этих палестинцев обратно загнали к вам. Не надо. Все, отрубили их, тебе не Федя, отрубили. Заберите Газу нахрен к себе, не хотят. Отрубили их к чертовой матери, потому что они для них цыгане, вот эти арабы для них цыгане. Они их считают за цыгане, как бы. Ну, во-первых, куда бы они ни зашли, они их убивают. Они своих же убивают, получается. Для них это, среди арабов это низшая касса, получается, да. В Ливан зашли, убили арабов. Зашли в Иорданию, убили там монархов начали убивать, там, как их этих называли, там, потомков Мухаммада. Не, они там решили сделать революцию, одну, вторую, да? Там поднимали, снести хотели, разнести там, поэтому они сами не пускают их. Да? Они вечные революционеры. Ну, они не то, что революционеры, как бы, но они, эти более образованные, как бы, да, более такие, высшая касса, как бы, арабская, да, а это, что такое арабы вообще? Арабы, бедуины, вот Маечка сказала, как бы, до этого, я не хотел ее перебивать, бедуин и араб это то же самое, как бедуины вообще, все арабы, они кочевники, начнем с этого, да, бедуины это от слова кочевник, это тот же араб. Просто они, те уже как где-то обосновались, образовались, как бы, ну, в чем-то где-то там прогрессировали, а эти не перестали кочевать, как бы, да. Все. И к нам претензии. Мы их кормим, мы их поем, мы их установили, можно сказать, как бы, да. Нас убивают, и к нам еще претензии. Приветствую всех адекватных. Шалом. Сирия Дихома, Сирия Ваняхи. Лазик, ты еврей, да? Так получилось, хамдулилля. У меня такой вопрос, можно? Конечно.
Не в обиду. Вот видео здесь показывают, там как евреи выгоняют своих домов. Вот эту ситуацию как ты объяснишь? Евреев выгоняют из своих домов Ну, или кого выгоняют? Палестинцы выгоняют со своих домов. Там, Где какие дома и кого я не выгоняют? знаю, но здесь гуляют видео, так, попадаются ролики. Смотрите, есть такие ситуации, что вот я, допустим, у меня была земля, я выиграл ее с этого, михраз у нас называется, это, идет розыгрыш такой, да, ты участвуешь в этом розыгрыше, можешь купить землю себе. Есть такие, что не покупая, просто берут тупо и строят, да. Это нельзя, это незаконно. Арабы в этом, прям вот так вот, они вот нагло такие вещи могут делать, Они берут, строят незаконные какие-то постройки и так далее. Но при этом они могут быть гражданами Израиля, и так далее, Если я построю сегодня дом, просто возьму, захвачу какую-то землю, построю, мой дом тоже снесут. Я могу подать пример, кстати, да, тут даже дело не в этом, а дело политическое такое, когда мы проживали в Газе, проживали на территории, да, вот с Газа, в 2006 году оттуда взяли просто силы, вытащили евреев, и снесли их дома, и это был Израиль. Израиль это сделал. Почему? Потому что хотели какой-то мир с теми же самыми арабами. И в конце концов, что произошло? Там поставили ракетные установки, начали пулять по нам, да, ракетами. И погибло очень много евреев после этого. Получается, эти дома выходят незаконные постройки? Незаконные постройки какие-то, да, незаконные просто постройки. Это не из-за Да, того, что арабы выгоняют. простой пример. Я сейчас ему объясню простой пример. Он вроде как научи получается. Вот в 26 году Советский Союз, не спрашивая, взяли Акинские районы, земли их не передали Дагестану. Нас в 44-м выселили, оттуда тоже чеченцев выселили, которые там жили. Мы вернулись, вот 80 лет прошло, братья-мусульмане сидят в этих домах, этих наших акинцев, наших чеченцев. И не выходят. Получили по 3 дома уже вдоль Каспия. И не выходят. Почему? Вот вопрос у евреев, как нас волновать начинает, а вот у нас здесь вот рядом наши земли, братья-мусульмане, так назовем их, сидят в этих домах, получив при этом по 3 дома вдоль Каспия, двухэтажные дома построили, по 3 уже получили, и не выходят, не отпускают чеченские земли. Приходят туда, мы были на СВО, вот нам на их землях колышки забивают и дома строить собираются. Вот как ты относишься к этому? Почему у евреев тебя беспокоит, а вот здесь рядом тебя не беспокоит? Наши братья там живут. Евреи, я честно скажу, я впервые в жизни, всю свою жизнь, ни разу не общался с евреем. Да? Мне интересно было, вот ролики смотришь, проходят всякие ролики здесь, да? И вот Лазик, как тебя там, я не знаю. Мне просто интересно было пообщаться, спросить человека, еврея, да, вот, живущий там в Израиле, вот правда это или что это такое? Там неправда. Если ты видишь такие вещи... Подожди, я скажу ему, он быстрее поймет. Там эти крупные, там богатые арабы, на их землях, их арабы, палестинцы эти, там третьесортные их, там получается, цыгане они считают. Они у араба на его земле построили дома, он разрешил в свое время, там они жили. Потом этот араб решил, когда израильтяне дают, богатые израильтяне, выкупили у них эти земли, он продал все свои земли, и с теми, которые там живут, палестинцы. Это на его земле были построены дома. Он все это продал вместе с этими палестинцами и ушел. Взял деньги. Полностью согласен с аборшн. Я точно такого же мнения, как и ты, что также они, богатые люди, израильтяне купили землю у Палестины, у богатых людей этих, у которых вот эти все земли. И сегодня
мое мнение, эти люди требуют свою землю. Вот так выходит. Нету такого понятия Палестина, нету такого Палестины. Ну, Палестина, вот нет, ну, кусок Палестины остался, вот именно кусок Палестины, территории Палестины остался, пока они себя не назвали по-другому. Те арабы, которые не захотели свою независимость, пока что они называются Палестиной. Вы должны это понимать. Но с 48 по 67 год эти территории назывались Египтом и Иорданией. Это, иначе получается, по вашей логике, что вот эти территории с 48 по 67 год, ну почему-то все молчали, были оккупированы египтянами, арабами и иорданцами, арабами. Сирия, Лазик, Сирия, Палестина называлась. А вот у меня... И Сирия называлась Палестина? Нет, ну, по сегодняшний день. Что осталось? Какой кусок от Палестины остался? Короче, вот кто там про Палестину топит? Мне интересно, вот, и ты говоришь, что есть такая нация, да? Я Если не есть такая топлю, нация, значит... нет. Послушай, я не топлю за Палестину. Не, вопрос задан Палестина просто. далеко, Да. Я тебе Палестина вопрос от задам. меня. Хорошо, я тебе вопрос задам. Можно вопрос, да? Вот все говорят, что есть такая нация палестинцы, значит, есть такой, у них обычаи, какая-то история, значит, есть какие-то правители у них, да? Какие-то традиции, значит, у них должны быть. Расскажи мне про их традиции, про их обычаи, какая-то история, подожди секунду, какой-то этнос. Да он не Расскажи знает мне об хотя бы... этом. Я тебе одну Пусть скажу, мне я кто-то, за свою жизнь... кто-то... Послушай, Лёд, Пусть... я Сейчас, за секундочку, свою жизнь секунду. не общался У ни меня с вопрос... одним человеком. У меня Послушай, вопрос... дай скажу. Я не Ты тебе мне такой вопрос задаю, подожди, я даю вопрос Ты всем вопрос Абдулашкам, которые... задаешь, потому что Так я не до конца задал вопрос. Ты перебиваешь. Услышь мой вопрос. И все вы внизу. Мой вопрос, пусть хотя бы мне назовут одного лидера Палестины, какого-то короля, там, не знаю, шейха, там, ямама, который правил Сирией Палестины. Палестины оставь. Пусть мне хоть кто-то там назовет его. За всю историю в жизни. Понимаете? То есть мы сделали большую ошибку, мы, евреи, я признаю это, мы сделали большую ошибку, что мы вообще их оставили здесь. То есть когда был 48 год, наши возвращали их, живите с нами, мы будем в мире. Это, знаешь, вот это леваки сделали. И это очень неправильно было сделано. Надо было нахер отсюда их всех. Потому что с моей зарплаты снимались деньги, чтобы эти жили там, понимаешь, педагоги. Мы платили за свет, за газ, мы отдали свои территории, которые там были территории, которые продавали в другие страны. Там были поля, которые продавали яблоки, виноград, там теплицы были. Там был завод Штраус, который знаменитый всего во всем мире. Молочный завод и мороженое. Оставили им. Я когда там был, мы это оставляли. Я видел, как люди уходили. Мне было больно на сердце. Мы говорили им, что мы вернемся. Мы потом вернулись. Эти педагоги сожгли все, поломали все. Они могли спокойно жить. Ты знаешь, что? Сколько денег туда вбухали, сколько миллиард туда вбухали. Они могли бы построить второй Дубай. Все, сказка закончена. Нету такой Палестины. Я когда сказал, еще 2 года назад показал договор Авраама, да, договор Авраама, что он означает. И в конце концов, Арабские Эмираты, они хотели в Израиле построить эти заводы, перерабатывающие заводы. А я занимаюсь проектами, я вижу, что такое происходит, какие стройки в Израиле. То есть в Израиле сейчас строят очень много складов. Но перерабатывающий завод будет строиться и в Израиле для этого дела, и в Газе. А в Газе никто не оставит этих дебилов, потому что там будут триллионы. Никто не оставит вот это все, вот это дело, потому что какой-то идиот подойдет и взорвется. Понимаешь? Потому что вот эту сказку, про детей нам уже все надоело. Но зато мы четко видели в своей жизни, что они носили по видео, одевали детей с этими Аллах Акбар, с гранатами, да, и дети радостно бежали взрываться. На день рождения Путина 7 октября видели. Я был когда в Ливане, я когда был в Газе. Смотрел. Каждый, кто был в Ливане, из нас, каждый был, кто в Газе, видели, как дети стреляли в наших солдат. И наши солдаты в этот раз погибли очень много, потому что не могли стрелять в детей. Не могли стрелять в детей, потому что у нас есть человечность. Но они перешли все границы, и поэтому мы сейчас политику поменяли однозначно. Пора Абдулашкам обратить внимание на это. Мы сказали, что мы будем с этого 7 октября, это уже все, это уже
потолок был. Мы раком поставим Ближний Восток. То, что мы и делаем. Мы сейчас раком ставим весь Ближний Восток. И мы и будем ставить. После Ирана, вспомните мои слова, мы возвращаемся опять в Газе. Почему? Потому что мы ударили по Катру. Катар сразу встал на дыбы. А уже увидели, что у нас Восток горит, что мы уже ни с кем не считаемся. Нам через 2 недели вернули всех наших заложников. Да? Хамас подписал сдать оружие. И все понимают, что они не сдадут оружие. Но есть приоритет сбить, уничтожить Иран. Потому что каждый раз Иран говорит, что сионистов мы уничтожим. И эти дебилы наши до сих пор, я так вижу, никакие они не политики. Они тупые, потому что они фанатики. У них религия впереди всей планеты. И вот сейчас они получают, то, что не получат, они еще и получат. Но после Ирана мы зайдем в Газу, мы уже 60% контролируем там, желтая черта. Мы уже блокпосты ставим. То, что нахер оттуда их все, это не ихняя земля. Эти люди, как саранча, они в Египте устроили бардак, в Иордании 2 раза покушение на короля, в Ливане они перебили людей, стала гражданская война. Ни один мир, когда была война вЛиване, не осудил, что они сделали. А нас что они сделали? Они убивали христиан. В Ливане было много христиан. Почему евреи должны заходить в Ливан, а защищать христиан? Об этом мало кто говорил. Почему в этом году евреи должны были зайти в Сирию? Потому что мусульмане убивали мусульман. Почему об этом мало кто говорит? Потому что невыгодно. А почему мы должны заходить и делать эти миротворцами? Почему мы должны страдать? Мы. У нас политики лицемеры. Все лицемеры. Пока евреи не зайдет, никого не будут по шапке бить, все, тут и начинается скандал. Когда они между собой дерутся, это на здоровье. В Иране перебили 30 тысяч этих, 45 тысяч, 30 тысяч, к сожалению, людей. Никто не сказал, никто не осудил. В Сирии перебили сколько людей и христиан, никто не сказал. В Ливане то же самое. Поэтому мы не будем с кем считаться. Все, это уже пройденный этап. Это, во-первых, это противоречит всему исламу, который у них написано, что это наша земля. Мне даже насрать, что у них там написано. У нас были короли. Наши короли, это были наши пророки. Они правили Израилем. Израиль это колено Израиля. Все. То, что нас выгнали, как вас, например, чеченцев выгнали, Сталин выгнал, вы вернулись домой. Представьте такое, вы возвращаетесь домой, а у вас сидят какие-то поцелы, блядь, которые 200-300 лет были, да, например. Все это наша территория. Вы говорите, ни хрена, нас отсюда выгнали. Мы возвращаемся домой. А что нам это не говорят? Подожди, я ход наджест, многобожник. А нам что это не говорят? Вот это наши так называемые соседи, мусульмане, пидорасы, нам это не говорят, что ли? Тауховский район, да, Дюрт. Вот эти мусульмане, пидорасы оккупировали эти земли, и оттуда не ухо. Говорит, что Сталин им подарил их. Тот же самый сценарий. Тот же самый сценарий. Аккуратно. Что? Я Почему лично ни за кого не топлю, ни за Израиль, ни за Палестину, ни за... То же самое, подожди. Я подчеркну, Вендетта, то же самое у нас и происходит. Просто политикам выгодно вот эти вещи делать. Поэтому мы уже ни с кем не считаемся, все, мы уже бьем. Делаем то, что нам надо. Хамзат, я услышал твой вопрос, я тебе на него ответил. Я лично ни за кого не топлю. Я чеченец, я вот за чеченский народ топлю. Правильно ты делаешь, правильно. Правильно. Ну просто когда дискуссия происходит такая, как бы, да, вот я выражаюсь, вот как еврей, я и Лев выражаюсь. Мне как человеку со стороны, вот я чеченец, я могу рассказать про Чечню, да, в какой-то степени то, что я видел, то, что я знаю. Вот мне интересно, вот интересно человека с этой стороны послушать там, или там с Ливана, или где Муаммар Каддафи там. Как они сейчас живут после того, что там было? Вот ролики разные ходят, смотришь. Каддафи в Ливане. Каддафи это не Ливан, Каддафи это этот... Да. Ливия. Ливия, это бедуин с Ливии. Смотри, Мне просто интересно узнать оценку человека с того места. Вот. Я тебе дам пример. Смотри, я не знаю чеченской истории, ничего, да? У меня есть тут пару чеченцев, дай бог им здоровья, они помогали мне.
искать эту информацию. В один день я вытащил все это дело и показал чеченцам, сидели и показал им историю, ихнюю историю до ислама. И что ислам сделал с чеченцами. Ты знаешь, мне потом написали? Мне написали потом 2 чеченца, мусульмане, в личку. Спасибо тебе, что ты это сделал. Я говорю, а тебе какая разница? Ты же мусульманин. Говорит, после того, что ты мне показал, я уже задумываюсь. Теперь почему я говорю? Ты можешь зайти в Google, просто зайти в Google и написать, когда создалась Палестина и кто создал эту Палестину. И тебе вся история выскочит. Здесь ничего нету секретного, что Римская империя поменяла это все дело. Это регион, Сирия, Палестина. Понимаешь? И что был здесь переворот, мы воевали с римлянами. Это был переворот Бар-Кухва. Они сюда пригнали кучу легионов, чтобы отбить нас. Мы тут дрались до конца. Нас просто мясом закидали и все. А потом этот Адриан, римский император, и у него настолько была обида, что он тоже получил по башке. Он выгнал нас и назвал Сирия Палестина. Он даже Иерусалим поменял. Пришло время, что мы вернулись. Это наша земля. Да, хотя мы сказали, знаете что, живите с нами, уже живите тихо, спокойно, мы вам поможем развиваться, ни хрена. Они не понимают, вот ты когда протягиваешь руку, добро, они этого не понимают, они этого не уважают, они думают, что это слабость. Все, мы поменяли свою тактику. То же самое в чеченце, я вам уверен, что вы тоже вернете вашу землю. По-любому вернете вашу землю. Дай Бог, потому что я не то, что я это хочу, это так и будет. Путин сдохнет. Главное, что у вас там ислама этого не было, что-то такое нормальное было и все. Не, ну они когда берут свою землю, как бы эта земля тоже там, это, мы автохтонный народ там, Лев, мы там проживали тоже на этой земле. И чтобы ты понимал, Хамзат, мы чувствовали то же самое, вот когда к вам пришли эти арабы и делали то, что они там делали, как бы мы на своей шкуре тоже прочувствовали, те евреи, которые проживали с тобой вместе. Проживая вот там же, ты в Чечне, проживая там в Дагестане, Кабардино-Балкарии, я родом из Кабардино-Балкарии. Мы прочувствовали это тоже. Почему? Ну, это происходило через тех арабов, которые приходили, и вам вбивали эту хрень в голову. Когда вот в 92-93 году уже приезжали в Нальчик, не было ни одной мечети. По-моему, одна была где-то там вот стояла. И вот приходили уже, нам булыжники в окна кидали. Вот евреи, или воровали детей и так далее. Детей воровали, невест воровали. Вот просто заходили на свадьбу. У нас вот как на Кавказе все было принято, да, вот во дворе играют свадьбу, как там неделями, да, и так далее. Приходили, просто тупо воровали невест. Откуда это все приходило? Кавказские так себя не вели, пока не пришли туда вот эти вот псевдо вот религиозные люди, да. Поэтому я говорю, что ислам это не религия. Религия должна что-то нести светлое, хорошее, чему-то хорошему учить. Это... Почему? Они до этого были религиозные. Ну что же, опять же, были верующие, как бы, да. Но мне здесь объяснили, как бы, в чем разница. Мне насрать, что там, когда вот написали их ученые, что они там объясняют, меня уже это не волнует. Держала как в кулаке, получается. Закончилась советская власть, и, как ты говоришь, это гениус, началось это движение. Но у нас этого не было. В Дагестане это было, что ты рассказываешь, это было. Кумыки жаловали, что приходят аварцы и невест забирают у них с праздника, потом через 2 дня возвращают. Нет, ну, что... Обрати внимание, что в исламе пишется. Прибей, забей, захвати, джизя, шмизя, вот это. Это не может религия нести к этим вещам. Даже давай сделаем так, что где есть ислам, что-то, чего-то хорошего произошло, какого-то прогресса, ученых. Ладно, давайте стройте ваши мечети, но постройте какие-то там для учения, там, колледжи, университеты, школы, чтобы люди развивались, думали башкой. Ни хрена, блин. Поэтому я считаю, что ислам это не считает, это раковая опухоль, которую надо ее убрать. Она сама по себе с годами сейчас умрет. Она по себе, потому что хочешь, не хочешь, интернет появился, и многие мусульмане не знали своих вещей. И то, что Пармат делает, молодец, красавчик. И другие тоже делают, молодец. Честь и хвала ему. Еще надо иметь дух такой противостоять. Вот. Но я слышу, что Пармат стал евреем. Он вчера ролик записал, не скинули видео. Это что за еврейский подход? Почему? Я его видел в католической такой рубашке. Видео, говорит, минута, евро, что-то там, доллар. Ты че?
Что за еврейский подход был? Ладно, ты огонь там украл. Это еще ладно. Что он сделал вчера? Короче, я тебе говорю, евреи бы точно не додумались до такого. Молодец, красавчик. Вот здесь девушка так прям пишет и пишет внизу, как бы, да, вот это Анна и так далее, как бы, якобы то, что... что она здесь написала? Сейчас, секундочку. То, что мы, евреи, убиваем христиан и так далее, как бы, да. Считает евреи Деву Марию там... Каждый день делаем и пьем кровь каждый день детей. А вот особенно я стою утром, думаю, как же выпить кровь младенца, вот с мацой скушать, это нормально для меня. Не, ну это девушка вроде, да, Анна Мария, да. Ты же девушка, правильно? Там в Торе написано и так далее, да. То, что, где вы можете предоставить такие факты, как бы, где-то можете это увидеть, чтобы я, может, осудил такое? Где такое происходит вообще? Покажите, расскажите. Ну, рассказать я понял, что вы можете рассказывать, как бы, да. Вот показать можете? Анна Мария 0,5. 0,5 это получается, это присвоено региону, так я штамп поставлен на России, да, 0,5, я так понял. С Дагестана, видать. Говорю, не, и про Иисуса Христа отзываться как про лжемессию. Но опять же, как мы отзываемся о нашем же еврее, как бы это, я думаю, это сугубо лично наша проблема, как это семейная проблема. Я не думаю, что вас даже касаться. А если вы считаете, что Иисус ваш там Бог и так далее, как бы, ну, мне, кстати, да, от этого даже может даже и приятно как-то. Почему? Потому что он был евреем. Мы ярлыки, она пишет, ярлыки, смотри, Анна Мария 0,5, ярлыки не вешайте про 0,5. То ты что поставила 0,5 ты тогда, получается? Ярлыки не вешайте. Ты сама поставила себе штамп 0,5. Слушай, христиане для Израиля, для христиан, это самое безопасное государство, потому что здесь еще идет субсидии для них огромные. Мало того, вот эти мусульмане, которые вы говорите, да, живут у нас, они половина сионисты, ребята, я могу вас разочаровать, потому что сионисты это не только который хочет страну Израиля, да, он еще вкладывает что-то, то есть он работает, он платит налоги, он идет в армию, понимаете? И многие, когда вот 7 октября, вот многие из мусульман пошли, кстати, в Газу. Так что, когда вы кричите про сионистов, вы говорите про мусульман тоже, те, которые... А они говорят, что они уже кафиры, понимаешь? Они живут здесь и воюют. И когда я их спрашиваю, слушай, а как-то вот так у вас не получается? Он говорит, понимаешь, когда придут сюда арабы, первым делом меня завалит, не тебя. Вот и все. Но здесь лучше жить, чем у них, чем у арабов. Тут больше, тут демократия, можно кучу вещей сделать, да? И жить хорошо, и получать еще пособие. Ты прикинь, они получают, есть бедуины, они не работают. Они наклепают детей, вот просто, да, и получают каждый месяц по 15, по 20 тысяч шекелей. Нормально? Леон, Что, жизнь удалась? Леон, вы сейчас в Израиле находитесь или где? Да, в Израиле. Как сейчас обстановка там? Вот то, что гуляет по интернету, это правда или нет? А всегда тихо, как бы спокойно, когда даже военные действия, все идут, гуляют, отдыхают и нормально. Сегодня вот тоже я вот с детьми гулял то в парке, то в кинотеатре. Да. Я видел эти ролики, пол Израиля в руинах, все разбито, какие-то порты непонятные появились в каких-то городах. Вот эти фейков накидали здесь, особенно еще русские телевидения. У нас нашид есть по этому поводу. Мы губами освободим наш любимый Иерусалим. Вот такой нашид. Да, слышал? Иерусалим, как будто пророк там построил. При пророке никакого не было там и ничего, ни мечети Аляхса не было. Она построена намного позже, когда захватили там все вот это арабы. Я на этой неделе был в Иерусалиме. На этой неделе был в Иерусалиме. Думаю, да, я пойду
пройдусь по старому городу. Куча христиан, мусульман, евреев, ходят все, блин, это... Сделай экскурс сделай, вот когда построен этот Алякса, она построена намного позже же, что там описывают в Коране, там он залетел оттуда, там пустырь, Самое там интересное, мусор выкидывали. самое интересное, в 48 году, когда пришли туда, когда у иорданцев было, извиняюсь, наоборот, туда пришли, там вот были дома, и там было так засорено, там было такое, я не могу показать картинки, там так было засрано, это был пипец, там все зелень, все засрано, какая-то мусорка. Так евреи взяли, почистили все это, и эти вспомнили, что это их святыня, понимаешь? Вспомнили, блин. А Алякса она в углу такая, серая. Купол, желтый купол, это не Алякса. Алякса она в углу серая такая, маленькая. Я туда заходил, когда мы были в армии. Я заходил. Я имею в виду исторический экскурс сделай, там будешь там вот, сделай там сюда, здесь закинешь, там расскажешь. Как-нибудь, когда чего. когда я буду там, Если будет я возможность. сделаю прямой эфир, сделаю видео. Очень красивый город. Я брал не раз историка, и он мне рассказал очень много интересных вещей, как она все строилась, там где раскопки, вот это куча вещей, что даже я не знал, когда в школе не рассказывали. Очень много интересных вещей, что как строили все это один на одном, и пещеры вот эти. Так что приглашаю вас завоевать Иерусалим, вот всех здесь присутствующих, свободных людей, завоевать своим присутствием, поехать, погулять, отдохнуть там, с нами вместе, покушать что-то. Вот, чтобы такого завоевывания было. Не, на самом деле чувствуется, ты понимаешь, когда ты заезжаешь в город такой, такой, знаешь, что-то такое есть в нем. Когда заезжаешь, чувствуешь такое. Мухаммед стоит наверху, там, со словом летает везде. Вечером кидает звездами налево и направо. И ты ему говоришь вправо, а он говорит, нет, влево. Hamza, Okçur Ervel çoldu ya del al şoylo. Сегодня будет интересный бой будет. Сегодня будет драться Хамзат Чимаев. Бой топлю за ногти. Я против него категорически. Жюкти. Allah muastri bol çuya lir şuni bo şu çuru. Да, Вицеру. Если есть вариант, Дональд Трамп вот его урвался. Geliyor Hamza. Çatqa şu alıq ihum şnox çişliyorlar do elç soveşer vecer. Şasen ol noxçi çun halqa apravdi ve tsadiş hiyastluş. Estobdina soçu qiver vaxt soçu gur vaxt saboş. Geliyor noxçi ok TikTok şu da takoy stepini apustitsa dina koy noxçiş. Somerš Leiš xil dayo laqda. Sosa من لله داق سجلوش داق أزدنا تانسون واتر يا سو سأبوستيت وسمق ويليوش تقوقسو ده نوخ حمزة تيدوق وي أدمي سيت عتقيد شاني أدمن زين ظلمن يعتقل شاني كده دولمن دنيان شو دول любойман религия لا политик لا أمنش دلا حي منيني حي لأم حي ويديني يلش مرش نوخشو مويا تعنا علغة إيزولوية شي أبراودو تصددية شي نوخشش ليلي حاجة مريدو سو نوخشو وو ديل اختيش وسو سي مخكا دوغلوش وخسو كسعني ديخ ياخيش وات سي دخان يورشخين سو جيما موكشل يورشخين سي دلوتشل ناق وستل دينا أنا سامم ديلي نشوت دنيان همانسا ميلدل همانسا أزغاسقش وين كوشتشو ميلبولن غورتا Odat evvelç ne abaroht don şadik
يتيا نأبر وينينز ونمتش دلهم شدو يوق دنيان شواليل شدولي أتريليجيا إشاد دق نأبروت دون سواس شو أبلواني تدو قام سريخ نيخ ريليجي تانا بالبات شين لوك دايشو شو حتانتي ريليجي يوشوات نوخشي قومس دلهم دوي تنتخوات موخ دلا إيش تخيل ديش ويش تغلا ويقومت بالبل شو دنيان شو تعدا ما دونوستي غوشكا دونه ملخله او سيستم يوقع خلوص دقوما غاغينا خرسوغينا نيسوغينا نا واستي دعبولا يخير تان سو ماش قمل دا يشو شو قانجي Да это Аллаху позвонить? Вендетта где-то в разведке, видать. Не мешайте ему, он с ним разговаривает по ходу. Пятикратном размере разговаривает, но каждый день. Медитирует. Машалла, Машалла. Добрый Маршула. вечер. Сам хотим язва шоршунду. Язва тренироваться даже. Сабурди ашбош, да? Что Дэвид тому дошкит башк, что тоже. Дэвид тому дошкит. Захазор, ты пишешь... Да, ты пишешь, мы вернем Аляксу, да? Да. Леон, у вас как хоронят в могиле, стоя или лежа ложат? Что значит стоя? Как это стоя? Горизонтально или вертикально? Ну, а кто стоя хоронит? Ну, вообще спрашиваю. Индейцы делали. Да, я видел, он в этих скалах, у них как в склепах, крещенные, крест-накрест, руки, колени прижаты, много вот так вот захоронения. Ну вот так же, сколько метров копают у вас могилы, в курсе-то? Такие вопросы меня спрашиваешь. Ты сказал про Аляксу, что мы пойдем захватим Аляксу. Кто это мы? Он Мы маджахеды. Когда вы уже придете? Ты не увидел, как я написал его? Я шучу, я знаю. Лексус. Лексуксус. Да. Ты знаешь, что 3 раза ракета в нее летела? Прикинь? 3 раза они сбивали. Один осколок упал возле Аляксы, представляешь? Надо было не сбивать. Пока Тимур Муцураев не спел эту песню, я вообще не знал, что это за Алекс. Нет, представляешь, иранцы, когда кидали, они 3 раза, туда летела ракета, и 3 раза сбивали. Я же тебе говорю, надо было по рукам бить этим, которые сбивают, чтобы туда попало и все, блядь, и забыли про это дело. Чи что проблема вот этим иранцам? Не по это Аллах сбивает. Леон, нам, знаешь, что вливали в уши, когда мы были, пацанами? Мол, под Аляксом какое-то кольцо какого-то пророка спрятано. Если одеть это кольцо, он понимает все языки, животных. И евреи, из-за этого спрятали это мечеть и ищут это кольцо, а чтобы обмануть мусульман, там построили другой мечеть и преподнесли ее как Аль-Акс. Вот так пропагандировали нам.
Не, ее построил один этот, который завоеватель, когда он захватил Иерусалим, он ее построил. А почему мы не ломаем? Потому что у нас есть, мы как человечность, да, мы не трогаем ни христиан, ни мусульман. Пока нас не тронешь, мы начинаем бить. Надо бы ее снести. Рано или поздно снесем ее, блин. Нахрен она там нужна, блин. Если будете сносить там, посмотрите кольцо на всякий случай. Я тебе покажу, как осколок упал рядом возле Аляксы. Там хорошо упал. Представляешь, ракеты и осколок. Надо было, чтобы не сбивать, чтобы прямо туда она влетела бы и все. Аллах защищает, Аллах. Да, израильское ПВО Аллах защищает его. Израильское ПВО его защищает, блядь. Ладно. По небу ее снесли бы, не сбили бы ракету. Ух, было бы весело. Ну как в эту попало, где Кадыров построил, и в нее попали они же там. В купол попали же они там туда. Сегодня днем здесь было весело, когда День Победы отмечали. А, да, отмечали? А я слышал, это, что парад такой скудный был, там появились какие-то корейцы, что-то такое. Я слышал, Здесь там... Кстати, Ибрахим, маршал, ну, как у них это прошло? Есть что-нибудь, какие-нибудь новости? Не отменили? Как его? Зеленский, говорит, разрешил провести парад, но сказал 45 минут дают. Короче, сегодня Крикс бы это нашид включил, потом Дон Ахчер на гармошке играет. Да, Дона. Водкой там. Всех полегших во Втором мировом джихаде мы сегодня полностью нашидами отправили. Смотри, наши деды воевали. Вот этот как там его, Путлер, да? То, что он испортил, исказил все это, поломал, это уже, знаешь, противно. Там уже прийти это. Но, в конце концов, наши деды воевали. У каждого, и чеченцы, и евреи, там, и с любой, казахи, кого угодно там, все там воевали, все, да? И те же украинцы воевали там. Вы сделали все как надо, отпраздновали днем, да? Эти взяли, испортили, ты знаешь, противно даже уже. Вот смотри, у меня дед, короче, ну их 6, да, там двоюродные братья собрались. Мой дед, правда, он и на финской был, это самое, потом военное училище закончил, и уже это командующий, короче, Катюшей, там туда-сюда. И их 6, короче, с его еще этих братанов там. Они вот во вторую, когда началась, эти с ним сорвали сюда, их там, естественно, в разные места. И вот только двое не вернулись. Мой дед вернулся, которого откомандировали и вышвырнули в Казахстан. И его вот этот двоюродный, ну, троюродный брат. Остальные все там потерялись на этой войне. И вот, представь, эти там где-то воюют, короче, этих весь народ, короче, собрали там, поджигают в каких-то конюшнях, там куда-то скидывают, там в больницах расстреливают, короче, и вышвыривают туда. Тяжело больных. Да, интересная история. Это надо было умудриться взять, испохабить, как мусульмане, взять, испохабить все. Взять, поломать все, что есть. У русских это хорошо получается, и у мусульман тоже. У тех и у тех одна идеология, это захватническая идеология. Да, один в один. Вообще я даже не знаю, они вместе одной религии должны были быть. Ну там, видишь, вот во Второй мировой что произошло? Понятно, что Гитлер чмо, да? Но с другой стороны... Сталин, и Сталин такой же чмо. Да, такое же это... Они-то, в принципе, начинали вместе там, да?
потом просто интересы разошлись. И просто вот такая вот, и среди двух зол, короче, вот что-то такое было. Прикол в том, что факт в том, что не сразу отмечали этот праздник. Это не был праздник, это траур был. Это потом сделали политически, но не надо забывать, что наши деды воевали, а вот этот Путин взял все испортил. Он все испохабил, типа, а только они. Он все, что можно было, да, он взял, поломал. Поэтому я говорю, что Путин красавчик. Почему? Как он ломает страну, Россию, никто так не поломает. В конце концов, он ее доломает. И все. Факт будто лицо. Это же старый разматик. Посмотри, что там творится. И когда он сдохнет, а он сдохнет, сами же русские потом будут кричать, что он так, все говно на него будет поливать. Вспомните мои слова. Они всегда так делают. Когда у них там кто-то... 100%. Постоянно. Пока он есть, они будут зубами за него стоять, а потом будут у него ссать. Это не мы, это он виноват. Будут хаять больше, чем Гитлера, 100%. Конечно. Они потом будут кричать, бля, это не мы, это он виноват, нас держал в страхе. Это как всегда это. Потому что они были крепостные. Они были всегда Через время, через лет 40 опять берут и памятники, бюсты ставят Сталину, бля, по новой. Русские привыкли быть крепостными. Они привыкли быть крепостными, что кто-то им командовал. Вот, например, был Горбачев, да, что вроде он сделал там какую-то перестройку, все он говно. Ельцин тоже там пьяница, но он там что-то там вытворял непонятное, да. А им должен такой, как Путин, бля, чтобы он их раком ставил, чтобы выключал интернет, чтобы в тюрьму их посадил, как Сталин вот такой. Вот такой для русского народа это самый шик. Они без Вазелина не могут спокойно жить. Это рабы. Крепостные, что вы хотите? Они привыкли быть такими. Они даже, вот я когда был в России, я смотрел на это, они даже не понимают, что такое нормальный уровень жизни. Они думают, что это нормальный уровень жизни. И из них, да, из них какой-то там 10% богатые есть. Понимаешь? Теперь смотри, что получается. Они привыкли, что их политики, их дума, все вот эти губернаторы, все вот это воруют деньги и живут как короли. А они как рабы живут. Что, где они живут, как они это? Да, Что это за там, ужас? и еще они думают, что во всем мире так же. А где еще лучше? И начинают вот эти параллели проводить. Видишь, ты если законы какие-то государство должен выполнять, то ты же тоже не свободный, ты тоже раб. Вот такое вот в голове. Когда я с ним разговаривал... Видишь, он здесь там видео бывает вот сейчас, как они ноют. Почему мы за нас, за что? Представь, вот когда в дом к себе уже приходят они, даже тогда они не могут очухаться. Удивительно. Когда к нему в дом прилетают, и тогда Да. еще они доходить на них начинают. Да. Вот другой пример дам. Россия, она из самых богатых стран в мире. Там таблица Менделеева. Вот все есть. Ну, как говорится, они повезло, что они идиоты. Тупые идиоты. Если бы они были бы умные, а они не умные, совсем далеко. Ну, Они даже бы лес разбили бы страну. Они разбили бы свою войну, развили бы свою страну посильнее, чем все в мире, вот планета, вот все. Америка, Китай, у них там все есть. А живут, смотри, как живут. Китайцы, там у них половины нету ничего, живут лучше, чем они. Американцы, европейцы. А это же вообще Ваня. Ваня остался Ваня. Вот с топором бегает Ваня, вот так и есть. Просто в крови у них это уже все, там не поменяешь никак. Зато сейчас поднимется какой-то вот россияне и будут плеваться в телефоны своими слюней. А посмотри, дай нормальной цивилизации, да, там, например, представляешь, если у евреев была бы Россия с таблицей Менделеева, да, вся таблица Менделеева, это была бы самая богатая страна в мире, она была бы, на самом деле, аналогов в мире нет. Это на самом деле, мы и так сейчас себя оправдываем. А со всеми этими ресурсами это вообще можно было кучу вещей сделать.
Да, приветствую всех. Шалом, маршал. Что Россия создала, кроме вот этих... Вот я сейчас смотрел, я рассмотрел про российскую технологию при СССР, и нравится русским, не нравится, я могу показать по фактам. Вся технология, почти технология, 90% она была украдена. Даже этот самолет, вот этот «Лебедь», да, это Б-1, посмотрите, копия. При Советском Союзе вот эти машинки, стиральные машинки, это когда итальянские, это итальянские машинки, старые. Потом они у себя сделали, что русские создали. Когда туда уже уехали евреи. Гагарин первым в космос полетел. Русские воровать любят очень хорошо, они воруют. Это были Без тоже памперса. китайцы. Без памперса полетел до Байден. Назовите мне любую Космос. технику, назовите мне любую технику Советского Союза. Я сейчас захожу и показываю параллель, откуда они скачали. Маршал Были Дума какие-то там... Леон, я не знаю. Радио Попов придумал, говорят. Леон, приветствую. Маршал Дума Серга. Я назову тебе то, что Россия производит. Как называемый автомат Калашникова, это Шмайсер. Москвич это Opel, ЗИЛ это Ford, Fiat это Жигули, Лада тоже какой-то французский, Рено, по-моему. Даже Кремль, их символ, их страны построили итальянцы, представляешь себе? Даже их Матвиенко говорит, даже гвоздей они не могут производить. Гвоздей даже. Правильно говорит. Леон, Ни вот хрена они ничего не производили. Они то, все что ты переняли говоришь. с Запада, или купили, или переняли у Запада технологии. Да, Сами когда они вы ничего не придумали. Зато весь мир их боится. Да-да, боимся, да-да, конечно. Леон, вот то, что ты говорил, да, вот про Сталина там. Это с этим, как обезьяна с автоматом. Вот Да-да, такая что-то он хочет сказать, Ника, да, говори. Леон, вот я в такой семье рос, вообще казачество, в общем, и там разные национальности люди приходили там за столом, вот любой праздник там, да, там, мы куда-то ходили там в Казахстане. Вот то, что ты говоришь, вот когда речь заходила про Советский Союз, вот мой отец, вот он это говорил за столом, и вот, знаешь, я сколько бесполезно что-то говорить, по сути, да, вот. То есть все это заканчивается тем, что если у нас в гостях ничего не говорят, а если у кого-то в гостях там сказать что-то, там морду надо набить, вот не патриот и все такое вот к этому идет. А что твой отец говорил? Ну, то, что вот Сталин там, что он хорошего-то сделал? Трупами вот проложил там, да? Трупами все делалось, вот строилось как зонами, вот этими вот колониями. То есть на добровольно-принудительной основе все было. Вот и все. А Хрущев, ты правильно все говоришь, в общем, в целом. Только одно дело это сказать здесь, да, а другое дело, вот я поражаюсь, да, вот отцу своему, да, я очень потом вот восторгаюсь, что он это мог сказать людям, да, там, не боялся. Ну, конечно, более по-доброму он говорил, типа, вы неправильно, вот надо вот почитать там Хрущева, что он с бараков вас переселить пытался, да, там, космос как-то освоить пытался, в США там наладить связи какие-то, туда поехал, вот. Короче, такие вот дела. А потом я вот духа набрался, да, и попробовал вот, но меня на один раз хватило, мне как бы это, я не такой, это, ну, мне сказали, мы тебе от крузака щетку засунем в одно место, короче. Я говорю, я тебе что-то... Лично я этому человеку говорю, я тебе лично что-то сказал, ну, типа, про тебя. И вообще, вот Путин, я говорю, за тебя он будет топить там, например, да? Вот такие дела, вот такие люди, да, им говоришь, как, типа, хорошего хочешь, я же плохого ничего не хочу там. Вот и все. Смотри, давай скажем такую вещь. Вот, давай, вот, просто, да, по факту. Русские говорили, что у вас хорошее? У нас армия хорошая. Окей, армия хорошая. Давай проверим. У нас космос хороший. У меня отец на полигоне работал. Там, знаешь, ничего хорошего нету. Это алкаши, алкоголики выпивают и мажут все там, ложатся. Знаешь, как вот это истребитель летит, там все мимо, короче, идет. Извиняюсь, перебил.
Сейчас, секунду. Вот давайте скажем так. Частная компания Илон Маск создает ракету, которая взлетает в космос, отправляет в спутник и возвращается на Землю, на орбиту. Нормально? Русские до сих пор еще там, да? То есть, начнем с этого. Танки старые, вообще допотопные, новые танки, я даже это вообще смех. Они считают, что это новые танки, когда на израильских, я беру пример израильских, да, броневики и танки, вы никогда не увидите, что там взлетает башня, что-то там да, всегда в Ютубе показывают, что кидают ракету, и потом выключается связь. Типа повредили. Но они забывают, что есть такая трофи, программа, которая сбивает снаряды, ЗРК, вот эти РПГ, сбивает все. И все, что сейчас у России, это все старое, забытое. Вот все, вот просто все. Это армада, которая из нее сделали цирк. Где она, что она, кто-то ее видел на боевых действиях. Армада на площади заглохла, помните? Да, показали это. Это полный такой бред во всем. Когда вот сейчас было эти санкции пошли, все иностранные фирмы стали и ушли. И что оказалось, что Россия по факту все делает? здесь завидуете. Да, я так очень сильно завидую. Очень завидую. Когда все стали фирмы ушли, оказалось, Россия ни хрена не производит. Даже ничего, даже электронику. Она все закупала. Теперь, понимаешь, смотри, насколько русские сидят и топят за Путина. В один день Плешивый встает, придумывает сказку, да, про серого бычка, что надо напасть на Украину, потому что там фашисты, потому что там НАТО заходит, да, и нападают на украинцев, убивают детей, женщин, всех. Но когда финны вступают в наглую во время войны в НАТО и туда прикатывают 5 атомных ракет, что-то Путин не полез туда. Что такое? Они в НАТО, а это возле Санкт-Петербурга. Там по мозгам получили. Не, они говорят, если бы не помогали бы, если бы нас оставили бы 1 на 1 с Украиной, мы бы тогда дали, говорят сейчас. 1 на 1. А ты знаешь, что во время войны, это факт, можно зайти в интернет, просто вбить, когда... без других национальностей русских, тогда можно... Хорошо. А почему же они не говорят, можно вбить сейчас в интернет спокойно, когда началась Вторая мировая война, что потом пошел ленд-лиз с Англии, с Америки, и сколько помог Советскому Союзу с ракетами, не ракетами, снарядами, танками, патронами, еда и все что угодно. Если бы они это не помогли бы, где Советский Союз был бы? В жопе был бы, проиграли бы. Почему они об этом не говорят? Нагляк говорит, мы это невыгодно было. Выиграли бы, говорит. Это было невыгодно. Мусульмане к себе записывают, он пишет. Так что это надо настроить людей, идти на соседа, да, с такой ненавистью, что уже когда-нибудь эта война закончится. Эта война по-любому, все войны заканчиваются на какие-то переговоры. И так Россия уже сдохла, все. Это уже идет процесс с экономикой, там уже нельзя. Могу представить, да, вот, например, чеченцы, ингуши, как бы, скажем, братственные народы, да, там один почти язык, чуть-чуть различается. И теперь приходит какой-то петушня какая-то во власть, да, и говорит, так, все чеченцы мочите ингушей. И все такие становятся в строй и начинают выполнять приказы. Я просто вот не могу никак логику вообще, вот что в голове вот этих вот людей. Вот просто, я не знаю, вот, это крепостное вот это вот дело, оно просто еще не вышло оттуда. Не, знаешь, Ибрахим, просто больше нету вот близких, как Украина, у них, по-моему, миллионов, так официально. Промытый пишет, вот как мы без них и они никто. Вот из-за этого они зависть их, вот они то, что СССР построил. Я знаешь, вот что хочу сказать. Вот чеченцы, ингуши просто без русских. Вот, например, чеченцам приходит во власть какое-то чудо, да, чучело.
И говорит, давайте, вот они куда-то в НАТО, куда-то туда-сюда хотят, давайте нападем на них. И все чеченцы начинают выполнять приказы. Ну или же вот наш какой-то президент, да, вот чеченский, там, Масхадов, Дудаев, берет рязанский сахар, устраивает у нас на родине, вот, несколько штук. И просто тупо засекречивает их на 75 лет. Вот смотри, Ибраим, один внизу пишет, как Я мы не знаю, я поддерживаем. просто никаким боком, никаким образом я это не могу у себя в голове как-то, вот, чтобы упорядочить каким-то образом. Просто вот так, что ли, сидеть и полностью выполнять все вот это. Типа, всем сидеть, барин лучше знает. Да, вот так. Внизу пишет Джохар. Как мы поддерживаем Натаньяху? Я говорю, когда на нас напали, Израиль никогда не нападал первым. Он что сказал в первый день? Мы поставим раком весь Ближний Восток. И он сдержал свое слово. Он убил всех лидеров, почти всех лидеров, да? Заметьте. И он сдержал свое слово. Ой, красавчик. Есть большая разница между Путиным и Натаньяху. Я могу сказать у нас в Израиле могут иметь право сказать плюс и в минус на Натаньяху. У нас есть люди, которые против него и в открытую говорят, что какие-то вещи, да, левые, например, леваки. Но иди скажи ты Путину, что он Путин педагог. Иди скажи. Леон, вот смотри, Путин сам говорит, что вы больше всего там не стерпите туда-сюда. Он говорит предательство, предатели. Представь вот наших, вот, которые там под них. Вот как он их любит тогда. Вот подумать. То, что Биби зашел в историю, он зашел в историю как высокий, самый лучший лидер, он поэтому получил сейчас десятку, зашел в Таймс, вот это, да, лидеров века. Как он сказал, так и сделал. Он поставил раком весь Ближний Восток. Он снес всех террористов, всех лидеров, даже от Ирана до Хизбаллы, до Хамаса. Всех. Мало того, смотри, Газа упала, Ливан, Сирия, Иран. А когда мы полгода назад воевали 1 на 1 с Ираном, все абдуллашки кричали, сейчас вам покажут. Ну вот и я сказал, увиди, сейчас посмотришь, что будет. Кто такие мы? Когда начало прилетать им со всех сторон, и как показала наша разведка, то они были в шоке. И в этой войне то же самое, как мы начали войну. Первый же раз начали валить, с главного лидера начали, всех начали валить, всех. Это не в одной истории мира, не в одной всех войнах генеральный штаб, то есть полгода назад, 6 раз уничтожался, 6 раз. За 2000 километров мы летели самолетами без армии, накрывали всю страну, раком ставили. Все, всех просто. А русское ПВО, которое аналогов в мире нет, обосралось. И также китайское. Если F-35 самолет взломал ПВО, русское ПВО, представляете, самолет взламывает, искусственный интеллект взламывает ПВО. Так о чем мы же будем говорить, какая там технология, российская технология? И даже китайская технология, которая кричала, что она самая лучшая. То, что у нас есть, мы еще не все показали, ребята. Мы еще просто не все показали. Лапти у них есть, лапти они, по-моему, они придумали. Ну, все равно Израиль, я считаю, он больше, хоть самое сильное государство на Ближнем Востоке, он более дипломатические отношения со всеми развивает, старается дружить, общаться, хоть страна мусульманская, хоть США, там, хоть светское государство. Все равно вот какой-то обмен ведет там ресурсами, технологиями. И вот визовый режим Конечно, они же говорят, все государства, верхушки, евреи, с кем договариваться. Арабские государства, послушаешь их лидеров, с этих надо так, как жить, кому указывают. Они тоже евреи уходят, некоторые здесь заходят, говорят, вот везде там государства там руководят евреи, значит, и арабов тоже там евреи. Вообще, сколько территорий у вас, Леон, вот по километражу, сколько территорий у вас?
Ну, Израиль. 900 чем-то длиной. И все, да? И все. Да? 950. А знаешь почему, что их побивают, что их разрывают? Они думали, что когда на нас нападут, начнут плакать и орать, ну это же мусульманы, у них такая традиция орать, и все такие прикроют, потому что евреев тоже не любят, и начнут закрывать это дело. И да, и Европа пыталась нас остановить, ни хрена. То есть пока и американцы нас пытались остановить, Байден, и пытался даже сделать санкции, ни хрена. То есть они увидели, что мы идем до конца. Нам тоже санкции делали американцы и европейцы, и останавливали. Все, мы шли до конца. Мы идем до конца. И они поняли. А когда мы уже ударили по Катру, в Катар залетели ракеты, тогда уже все поняли, что у нас фляга свистит, что все, мы уже идем до конца. И тогда уже Катар обосрался, потому что мы могли бы еще и лидера Катара тоже завалить, как он причастен. Он же тоже помогал Хамасу. Уже об этом говорили. И он тут обосрался и начал давить на Хамас. И Хамас быстренько все сдал нам заложников. А то, что вот эти ублюдки натворили 7 октября, сделали, это не человечность. Это вот это, они все про этих детей. А почему не говорят про наших детей? Почему не говорят про наших заложников? Почему вы лицемеры? Так вот, за одного еврейского ребенка миллиард будет мусульман. Миллиард, слышите меня? Все, Израиль уже не тот, как раньше вы думаете. Посмотрите по фактам, как себе Израиль ведет себя. Это чтобы вы, мусульмане, задумались в следующий раз, а стоит нападать на Израиль или не стоит. Вот эта война, которая сейчас на Ближнем Востоке, да, это чтобы вы, дебилы, блядь, уже начали думать, стоит нападать на нас или не стоит. А мы вас будем сейчас гасить по полной программе. Вы можете орать куда угодно, чего угодно, рассказывать что угодно. Нас уже не остановишь. Посмотрите по фактам. Не потому, что я это говорю, не потому, что я этого хочу, а потому, что смотрите по фактам, что мы делаем. Вы думаете, мы остановимся? Хер два. Эрдоган, когда кричал, посмотрите это, год назад, если что, я нападу на Израиль. Они пригнали ПВО в Сирию. Наши самолеты прилетели, разбомбили это ПВО. И такие, ну чё, давай, посмотрим на тебя. Что он сделал этот? Ни хрена. Ну что он балабол, мусульманский балабол. Вы все балаболы, блядь, вы все мусульмане балаболы. Вам когда по шапке даешь, вы начинаете ныть, у вас душка нету. Это ваш дух. Вы слабые, вы даже духом слабые. Все, мы вас будем гасить. Привыкайте к этому. Израиль это военная держава на Ближнем Востоке. Хотите вы, не хотите. Мы уже себя показали. Кто вы такие, тоже себя показали. Все. Раком вас будем ставить. Это чтобы вы, ублюдки, задумались в следующий раз, стоит нападать на нас или не стоит, блин. Кто вы такие, блин? И посмотрите, Аллах. А что Аллах всегда нам помогает во всех войнах? 5 раз, когда 5 стран нападали, 6 стран нападали, 7 нападали стран. Мы сейчас вообще воевали, такая маленькая страна на 7 фронтов дрались, на 7 фронтов. И что? Где ваш Аллах? Что он не пришел вам не помочь, а? Значит, он против вас. Значит, Абдуллашки, задумайтесь. Значит, ваш Аллах не вставлял вас. Кто вы такие, блин? Вы должны задуматься. Потому что у вас тоже написано, если вы пойдете против нас, вы получите по мордам. Все. Факт. Раком будем вас ставить. Раком, блядь, всех. А вы будете как телки плакать. У вас даже душка. Я вас видел в боевых действиях. Я вас видел в боевых действиях, как вы плачете, бля, когда вас за шкирку берешь, бля, вот это, берешь, хватаешь вас, вот это, бля, плачет, бля, сытся под себя, блядь. Аллах Акбар сразу заканчивается. Все. Даже внизу сидят, пишут, блядь. То же самое с вашим Путиным, блядь. То же самое будет. Он сдохнет, блядь. Вы русские, которые сидите сейчас внизу, пишите, блядь. Вы же первые будете кричать, что он педагог. Первые, блядь, будете его хать. Это не мы, это он нас заставлял, а мы слабый народ, блядь. Вы рабы, блин. Честно, вы рабы. Обижайтесь, не обижайтесь. Вы крепостные. Что такое демократия? Приедьте в Израиль, посмотрите, что такое демократия. Да?
Тут в открытую можно сказать на что угодно. Это у нас был скандал, что притащили нам партию, которая поддержала Хамас. У нас здесь был скандал в этом Кнессете было. Вы можете послушать это, насколько дебилизм пошел. И сейчас опять этот скандал поднимается с этими арабами. Вот что такое демократия. Но мы должны вести себя как нормальные люди. Я вот полагаю, что после вот Путина там, ему еще памятник золотой поставить лет через 20, будут ему там одно место натирать, каждый раз в каждый подходить и хватать за одно место. Вспомнишь мои слова, не будут. Как он сдохнет, вот вспомнишь мои слова, вот как будто как этот, вспомнишь мои слова, как он сдохнет, 2 недели не пройдет, уже Шойгу. Ты видел, как Шойгу на него уже гонит? Шойгу. Я думаю, это фейк. Я пошел проверил, Шойгу на него там такого же несет, блядь, такого же рассказывает про него, блядь. Все. Они через 2 недели начнут кричать, что это не мы, блядь, это он нас заставил. Как в Третьем Рейхе, типа, да, было после этого, после Усатого. Не, он не об этом. Он говорит, что поначалу все как бы начинают этих диктаторов все перекладывать, да? Там, короче, это все он, там, ублюдок, там, он был виноват. А потом, когда время проходит, из него наоборот, короче, опять делают Бога, когда уже Да, следующий. да. И Сталина как памятный бюстик начинают ставить. Проходит время, то они демократами сразу становятся. Ельцин как был там делал? То же самое он там делал, получается. То Горбачев плохой, то это советская власть, пока мы сейчас самые хорошие будем. В Конгрессе выступал козел. А потом что он сделал? Войну в Чечне устроил, там угодил Путина, потянул, посадил его и ушел. Я устал. Приветствую всех. Близкого Маша Думасага. То, что сказал Леон, что касательно, что в следующий раз с мусульманами что будет, я хочу, чтобы вот нам поставили прекрасный такой нашид, где будет плачет араб и будет просить: ой, как нам плохо, джалалаль бука. Привет, сын викинга, Адел Одина. أحواج إذا لقطع غربا غربا Это про Опушина. Я не против вот русских там или какого-то народа, но вот политика вот эта постсоветская, она вот советская тянется, милитаристская, она мне не нравится. Я считаю, что Россия, обладая такими ресурсами, могла бы наоборот там, мы вместе воевали, то есть другую политику вести, даже внутри. Вот, там политику мира и согласия, так скажем. Чтоб туда люди ехали сами добровольно, брали гражданство, ехали как в США, там, как в Израиль, вот, за лучшей жизнью. Например, вот, сколько евреев, да, там, вот, вложило, там, поэтов, которые на русском писали, вот, «Машина времени» Макаревича, то есть подняли культуру России, на какой уровень, вот, в советское время, да, там. Могли бы на этом сыграть, например, вот, там, Галкин, например, вот, Пугачева и тому подобное. Народа, это все, это... Там у них есть этот писклявый, как там этот их... Я русский, как там поет этот дебил вот этот, блядь, обоссанный. Как этого дебила зовут? Шаман. Шаман, вот это. Вот у них там звезда. Я русский, обоссанный в постели, блядь, это. И понеслась, блядь. Я русский, я бегу Казахстан. Короче говоря, убегает в Казахстан, не хотят воевать. Аузбилля. На православный джихад на пути Иса, алейхиссалам. Все убегают в Казахстан. А вот это, что такое вот это? Страна, знаешь, страна на государственном уровне приглашает Хамас, да, разговаривать с ними. Или в Ливан вот это куча оружия, вот этих русское оружие, которые там наши солдаты раскрыли, совсем новые, совсем вот с завода, только пришло, блядь.
Хезболлу, Там которые снабжали. Хизбаллу, блядь. Когда мы Хизбаллу мочканули, блядь, они сбежали из Сирии, да, и Сирия упала. Так там русские сидели на этих базах Хизбалле, блин. Прикрывались, блядь, Хизбаллой, блин. Нормально? Да, такое было. Я, например, вот это чечено-говорящим бедуинам, я им хочу объяснить, вроде бы они против России выступают. Вроде бы говорят, нет, Россия наш враг, мы не за Путина, типа они кефиры, такие же, как вы, кафиры, все такое. Но я говорю, хорошо, в таком случае подойди к арабу, скажи, что ты русский, и ты увидишь отношение свое. Скажи, что ты чеченец, бутылочный бедуин, чеченец, типа. Я ему говорю, говори чеченец, сделай эксперимент и скажи, что ты русский. Когда они слышат русский, блин, они тебе штаны лезут. Да, я твой этот самый баракатный чупа-чупс попробую, там, все такое, вот, прям вот такое отношение бывает. Лижут. Там чечен, там, говоришь, они там, машалла, и все, короче. А когда русский, ой, твой необрезанный, там, леденец, дай мне его. Прям вот так лезут тебе, понимаешь? Своих женщин кидает под тебя, там, говорят, ну что такое? Я такой эксперимент делал, на себе просто пробовал, называл себя русским. Блин, они вот раком стоят перед тобой. Я никогда в жизни не видел, что перед кем-то вставали. Особенно вот эти пластилинцы, вот это хизбулуны, вот это все, вот они конкретно там, блин, конченые, блин, отсосники. Я видел видео, я найду это видео, как этот из ИГИЛа, как там эти в Сирии, да, вот эти все абдуллашки рассказывали, показывали. Я найду это видео, поставлю у себя, чтобы все посмотрели. Очень много чеченцев приезжало в Сирию, воевать. И там женщин, всякое такое. Так они, видимо, по ТикТоку я уже понимаю, не знали Коран. И их, знаешь, что с ними делали? Их убивали на месте, валили, все. Ты кафир, блядь. Они даже не понимали, за что их валят там. Вот. Это же мусульмане, валили их, все. Типа, они боялись, что там кто-то там предатель, понимаешь? Что там залетный залетит. Так они спрашивали такие конкретно, легкие вопросы, и тот не понимал, что отвечать, и говорил всякую чушь, всякую дичь, и его там валили на месте. Я найду это видео, я вам покажу, себя поставлю. Вот пускай эти посмотрят внизу абдуллашки, как вообще арабы относились к ним. Мой один знакомый, который уехал туда, молодой сопляк был. Сам неплохой парень был, но обманули ему. 15-16 лет был. С дома убежал единственный сын. И вот его это самое взяли, посадили. Это самое. И из-за того, что его мать там бегала, там вот эти чеченские пацаны там умоляли эту женщину, пожалуйста, не останавливайся сюда приходить. Здесь людей, говорят, это заметь, это вот этот противодействующее против ИГИЛа было, вот это направление, это сирийская, Джейш-Ур там, да, сирийская свободная армия, вот этот Аль-Каида с этим Джаулянин, да. И они говорили, что они просто людей привозят, просто по приколу, говорят, просто убивали, им просто нравилось убивать. Женщин привозили, беременных, их пытали, насиловали, убивали, говорят, рассказывали. Детей перед родителями там пытали, чтобы они хоть что-то заговорили. Так что и ИГИЛ то же самое делали. Там дагестанский проповедник был один, Надир Абухаль звали его. И когда он увидел, что за бардак там творится, он выступил против этого, он подумал, что там какой-то справедливость будет. Какой? Вот этот Мухабарат этот арабский, да, по-арабски Мухабарат, это спецслужба их игиловская. Они взяли его, запытали, блин, просто замочили и пустили слух всем русскоязычным, мол, его отправили, он сделал тоубу, типа покаяние, и его отправили на Амалию, там это, на войну, да, там. И он там пал шахидом. Ни трупа, ничего.
Вот так вот. Ближний Восток, арабский мир, вообще я не могу понять, как вообще лезут туда, там, гуманитарная организация, пускать себе этих же, не буду выражаться, да. Пишут. Вот смотри, внизу пишут, мы в Ливане зашли. 40 километров буферная зона. Я завтра залью, и чтобы вы посмотрели, какие там базы мы взрывали. Там база 35 метров скала под землей, 10 километров длиной. Мы ее взорвали, там было землетрясение. Землетрясение в Ливане у нас тоже было. То есть мы там несколько таких баз взорвали, да. То есть эти сейчас промытые даже не знают, что мы 40 километров стоим в Ливане, сделали буферную зону. Там одна деревня, мы ее почистили, убрали людей, да, попросили уйти. Когда мы взорвали эти туннели, вся деревня ушла вниз. Я вам завтра поставлю, начну ставить эти видео. Для вас всех этих промытых. Они даже этого не знают, понимаешь? Это представляешь, сколько денег они угрохали никуда? Вот сколько денег они угрохали никуда, а могли за эти деньги, это скала, это скалы под землей. Там не песок, там надо ломать, бурлить. И вот это все 10 километров и 30 метров под землей. Понимаешь? И завтра начну показывать эти ролики. Я вот для вас, всех Абдуллашек, поставлю специально для вас, чтобы вы там подгорали. Вы даже этого не знаете. У меня вопрос к другому. Лично, вот это Хезбулланец, смотри, извиняюсь, Леон. Это самое, лично мне Хезбулланец один еще в 2019 рассказывал, что у них в Ливане это сам десятками километров, которые вниз идут по глубине, есть тоннели, и есть десятками километрами длину тоннелей, которые даже машины могут ездить. Вплоть до этого пластилины. Я это самое, когда вот, начал рассказывать то, что он сказал, я сказал, что будьте осторожны, если что, вот сказали, а друг не врет. А я на тот момент мусульманин, он подумал, что я мусульманин, начал рассказывать, воля, я тебе могу показать это все, оттуда как выезжают машины из тоннеля, показывают мне. Я завтра буду заливать эти ролики, ты увидишь. Там грузовики проезжают, 2 грузовика проезжают. И это все скалистые, не земля, это скалы. И это, представьте, сколько денег они вбухали, да, в это говно, вместо того, чтобы люди жили нормально. А в Ливане живут люди очень бедно. Представь себе, Леон, они могли бы построить там метрополитен, метро построить, для людей, Представь себе, какие тупые, бараны. Инвестировать на войну. У них мышление другое. Они наоборот думают, это ж ты такой вот не можешь додуматься. Вместо того, чтобы строишь какие-то игрушки там под землей. У них мышление не мирное, у них мышление другое. Вот почему они русских уважают? Потому что это типа сила, агрессия. У них как животное мышление. Я так понимаю для себя. Вот. Так оно и есть, ты правильно сказал. Мне вот лично вот этот ливанец, да, противные такие вот эти хизбулланы, вот это все, вот посмотришь, типичные вот противные такие, да, жополизы. Вот как ты сказал, Сила, я специально сказал, я русский. Он посмотрел, Руссия, Сила, Руссия, подходит ко мне, целует мои ручки, Я такой думаю, ничего себе, ладно, давай пускай целую, давай, лежи мне сзади. Ой, там обнимает, как я люблю русских, ой, я русских уважаю, это настоящий мужчина, это самые сильные люди мира, самые умные там. Я против русских ничего не имею, честно, я против русских ничего не имею, потому что есть адекватные, хорошие русские, умные русские тоже, которые подавляются вот этим быдлом, да, я знаю таких. Реально патриотов, националистов тоже, да. Но большинством своем, конечно, быдло. Это факт. Каждая нация, большая часть, она составляет 95% быдла. Пускай вот кто обижается, не обижается, но это в каждой нации есть, да, кто бы это ни был. И вот эти дебилы, а у них это вообще там, в этом их стране там вообще там, возможно, там 100%, за исключением тоже там некоторых единиц, да.
Вот так делает, да, вот человек, который сказал, который говорит, сила, сила. Вот мне прямо вот говорили, сила, Руссия, русский, я русский, вот так пальцы на себя показывают, блин, ничтожество, блин. Для русских он чурка, больше никто, понимаете ли, он жополист, блин, конченый. Извиняюсь, что перебил, ребята. Шахановна, Хашоновна, мусульмановна, русский православный Шахановна, Хашо же мы жаждем умереть, на пути Шахановна, ради Аллахановна, Хашоновна, Вот хочу сказать от себя. Вот у нас в Казахстане, я рос здесь, политика мира и согласия, вот везде по телеку говорили, там надо в мире жить, все народы, мы многонациональная страна, постоянно под этой пропагандой. Ну, я вот подросток, я живу, да, под этой пропагандой постоянно и для себя делаю выводы. Также там хожу на дни рождения, там, ну, куда-то там в школе приглашают одноклассники-то. Ну, общаемся, вижу такие же люди, да, там. То есть 2 руки, 2 ноги, все то же самое. Я вот потом поехал там к знакомым в Россию, там, мне было там 16 лет, в общем. Короче, и вот этот наша Раша возьмем. Вот посмотрел, вот как, вот кто-то же пропустил это на телевидении, как вот там работают вот представители других народов, и они видят вот этот вот весь юмор, все вот это. Это каково людям смотреть вот это? Они же, по сути, поднимают Россию, как, а над ними вот, как бы, вот отношение такое. Это я вообще считаю, и вообще вот человеку там по бизнесу где-то, даже самим русским, да, вот в жизни цивилизованный человек по бизнесу где-то там, да, придется сталкиваться. Поехал в другую страну, там. А это получается, ну, какой-то юмор вот первобытный вот над этими даже таджиками там. Я вот так считаю, что среди таджиков нет нормальных людей. Я вот это наша Раша, короче, не перевариваю, честно, вот для себя. Я так воспитан. Вот. Не знаю, но я вот рассказываю эту историю, не могу забыть про нее, да, мне смешно до сих пор про это, когда я был в Грузии с этим кораблем, когда раздавал детям, ну, моя дочка раздавала конфеты, да, всем детям, там, конфеты, сладости, эти, я не люблю, чтобы там сказали спасибо, мне это не надо, я не хочу вот эти, ну, кто-то там говорил, есть спасибо, и подошли ко мне вот эти казахи, блядь, и сказали спасибо, я говорю, да, все нормально, и он говорит, а вы откуда там, эй, брат, ты откуда, так, знаешь, так, эй, я говорю, с Израиля, сионисты, и как рванули, или оккупанты, сионисты, террористы. Я тебе говорю, у меня в секунду что-то вот эта молния вот эта залетела, вот это, да. Хорошо, что мне жена остановила. Я бы его сейчас за борт, просто его, ну, вылетел бы он. Хорошо, что мне вот жена вот это остановила. Потому что мне тоже бывает приклинит, заклинит там. Но вот этот капитан грузинский с этой, он на него так орал, блядь. Но это повезло, что еще меня остановило, то наш, если бы меня полностью там переклинило бы, уже все, блядь. Жихановна, тебе надо, Леоновна, Жихановна! Я насчет таджиков, я честно скажу. У меня это... Когда я сейчас был в Австрии, вот сейчас был в Австрии, я был, поехал в Будапешт и поехали в Вену. Вот эта бородатая, вот эта тварь бегает с желтыми зубами и цепляется к людям. А полицейские ни хрена. Но он увидел мой взгляд, он просто увидел мой взгляд. Мне жена говорит, ты как будто у тебя глаза кровью, блядь. И он просто отошел. Я не знаю, ну как бы по мне уже сразу это было видно. Я их, блядь, не знаю. Леон, у тебя Дай волю, блядь. Леон, у тебя случайный посттравматический синдром? Не-не, я просто их так люблю. По твоим историям похоже на то, да? Я их так люблю, блин. Австрина, поедешь на Веном, находи 12 церковными шатана, таможному Жановна, сильнейшему даватому делаем на фазбашно чуть-чуть говорящим проповедникам, на Барсби Бакаром, на другой Мулановна, и все вот эти вот мусульманам на Шишеновна, 12 церковь заходи, нам наговорила. Мне честно сказать, ребята, вот вы сказали про таджиков. Я таджиков, я честно скажу, я не оскорбляю нации. Вот в моем опыте, ну... Я любимая всех любила на таджиков, но я на таджиков. Да, сейчас раскружку тебе принесем, подожди, коллега. Я честно скажу,
хороших таджиков не встречал, я честно говорю. Но вот узбеков, да, встречал, очень гостеприимные там. Я Они узбеков вот... тоже, Они приглашали свою семью, там такие гостеприимные были. Да, они сидели на полу, кушали. Очень гостеприимные, кстати, очень дружелюбные. Мне вот они понравились, да, вот как они готовят, там, их гостеприимство, да. Мне, кстати, корейцы понравились, кстати, тоже. Тоже очень... Корейцы, кстати, тоже мне понравились, хорошие, кстати, их депортировали тоже, Сталин депортировал их, как и другие народы, ну, фактически геноцид, скажем, не депортация, а геноцид над народами, да, и вот с ними был знаком, кстати, у них собаку кушал, очень вкусная была, в принципе, ну, неплохие нации были, да, но это самое... Мне вот основной, как среди наций, мне понравились вот это самые, вот эти... Куда он делся? Криксал, тебя из-за собаки, короче, на 10 минут. Тебе нужно было сказать, по сунне пророка, я черных собак, короче, стопила. Да, представляешь, из-за собаки. Серьезно? Аузбилля. Черные собаки по сунне пророка нужно было мне сказать. Подожди пару минут. Игрался, да, я предупреждал, Масулова не трогай, на пророка Лавузлавного. Говорил, не кушал нам. Не трогай на узбеков, на таджиков, на корейцев, на. Какой корейцев на был? Северный корейцев, на южный корейцев, на. Но у нас в медицине раньше, вот в Казахстане много было в медицине работало евреев, они потом как алию совершили, что ли, мигрировали обратно. Вот дети ихние в основном, вот старшее поколение еще осталось, а просто казахи не знают, а за русских считают их. Так, Они же как умный казах, европейцы вопрос же задам выглядят. тебе. Ты какого на жузана будешь? Большой, маленький, средний жузана будешь? Ребята, мне жалобу намеренно кидают тут, я видел, мне несколько кидали жалобу. Это можно сделать. Я не знаю, кому я тут это нагадил или пересек дорогу, но открыто мне кидают жалобу. Я просто сидел, рассказывал, я даже когда говорил не российские вещи, я говорил, вот среди русских есть тоже хорошие люди, все такое. Я говорю, и мне приходят жалобы. Алхамдулилlah, брат. Да. Я когда говорил такое, мне приходят жалобы. Хотя ничего не сказал. Я говорю, что я... Собака манана нельзя, собака манана. Хорошо, но я говорил, как есть, это корейская деликатеса, это корейская национальная кухня. Что они против имеют дискриминации корейцев, что ли, хотят делать? Это права человека. Я приезжал на проект, там одна станция строилась, и строили ее корейцы. Я приезжал туда, бля, у них там была своя столовая. Что они там готовят, я не знаю, но так воняет. Ё-моё. Не корейцы, это вьетнамцы. Это только не было, где ты была, прошла, что ты мы делаешь, туристом на Сибирь, катался, как арабским бедуином, захватчиком. Вы в курсе? Как? Леон, я это сам знаю, что вот у вьетнамцев, да, у них, когда они готовят, там реально вот пахнет. Там жесть, да? Я вьетнамцев. Но у корейцев, у них, кстати, вот салаты хорошие. Кстати, я научился готовить кимчи. Очень вкусный салат, да. Но я хочу еще научиться многим салатам. Очень люблю салатом. Фирма Поско была, фирма, очень знаменитая у них. Строила. И они мне рассказывали, что они в 5 часов приезжали. Туда уже 5 часов приезжали. Первым делом делали зарядку. У них там... Мы не заговариваем на Леоном, на деньги, откуда наберешь, миром накататься, рассказывай, нефтедолларов на Багдатом. Они там... И что они в час дня после обеда... Виргинские острова, Британские острова, Лихтенштейн, Люксембург, куда деньгам на его ходишь, заводишь, выводишь, биткоин, финансовый агент. Ты слышал? Это самое, Леон, можешь мне дать слово? Леон, дай мне слово вот нашему
нашему Джамшуту я отвечу. Джамшут, послушай, если ты не в курсе, есть такие люди, которые ходят по миру. Их называют финансовыми агентами, а еще называют финансовыми убийцами. Либо ты соглашаешься, хочешь или нет бабки, не принимаешь долг деньги, то тебе хана. Короче, выбора нет. У меня такое ощущение, что Леон такой, рассказывая, как он смотрел, у меня такое ощущение, что он финансовый убийца. Ну, киллер, я не говорю. Да, который предлагает деньги, которые невозможно отказаться. Леон, ну расскажи же, это и так, такое же есть же в мире. Оша люблю деньги, деньги не пахнут, но Оша люблю деньги. Я занимаюсь проектами, я веду проекты, директор проектов. Так был проект. Проект надо, чтобы Шишена освободился от арабских бедуинов, диалогов, секса, мы с бабой давно уберем, сделай проект, братан. Был проект, фирма Поско строила на станцию. Я когда приезжал, мы там как бы контролировали, так и они мне рассказывали, что в 5 часов утра они приезжают, эти израильтяне, да, а кушают там, когда столовая, там нельзя было подойти, там зарядка, но в час дня после обеда, да, они ложились спать где-то полчаса, так час. Все отдыхали, это у них такой закон. И мы так смотрели на это все, знаешь, как-то непонятно. Ну что, они работяги очень сильные, молодцы. Они работают, блин, я не знаю, как лошади. Это да. Лошадное мясо на казака, но Оша любит, казом делать, бешпармахом делать, обожаю на казахском еда, балсахом, хубысом, Оша люблю казахом. Со всеми надо дружить. Казахамна, убайна, саламатсыз бана, кальмандана, хайда парасымна, сакымна. Говорю, на какой жизнь придержисымна. Поход Нохчи с Казахстана. Надо со всеми дружить. Знаешь, им такое тело, там хорошим, добрым, я там сижу, Кто-то может доверять мусульману из вас здесь? Кто-то может сказать, да, я доверяю мусульманину? Реально мусульман, я мусульман. Что ты хочешь сказать мне? Я доверяю мертвым мусульманам, альхамдулилля. То же самое. Один к одному. Поддерживаем. Добрый мусульманов, очень добрый мусульман, только хороший мусульманов, который крышал, маша пил, верблюдом ходил, купался. Кто-то может доверять мусульманину? Вот ты можешь, Крис, доверяешь мусульманину? Мусульманину? Что там вопрос, какой он деньги есть? Переводим, выводим, ушоровно. Я честно тебе скажу, смотри, Леон, я доверюсь больше арабу, чистокровному арабу, не пластилинцам, не этим либанонам, не этим каким-то сирийцам, хотя сирийцы тоже так пойдет, но я буду доверяться чистокровному арабу, который живет в Саудской Аравии. Знаешь почему? Во-первых, они практикуют свою национальную веру, которую они взяли, сделали, национализировали его, там вот эта арабская религия по имени Ислам, то же самое, иудаизм, разницы нету. Более того, они не врут, как вот эти басурмане, которые заходят сюда, врут, отрицают аяты, отрицают хадисы. Я вот арабам, мусульманам, саудийским, да, я им больше буду доверять, чем вот этим. Хотя я знаю, что они расисты, я знаю, я тоже являюсь националистом, я себя считаю выше, я считаю свою идентичность выше, я считаю себя избранным тоже. Я это внушаю своим детям, внушаю всем вот вокруг, кто мне дорог, да. К примеру, возьмем Вендетта и все такое, и других там. Но вот этим арабам я буду доверять, да, потому что я такой же, да, националист, он националист, понимаешь, он свое, он стремится к своему, я к своему. А вот это примазавшийся басурманам, которые примазались и поклоняются их там камням, я им никогда в жизни не буду доверять.
Я всегда говорю, я арабов, не чистых арабов, саудитов, я их уважаю намного больше, чем вот эти, которые приняли эту веру. Джихадом на братом не надо делать, на. Ну да, саудицы не делают ни джихад, саудицы ничего не делают, они развиваются, потому что они знают, как использовать свою религию, и они знают, как использовать своих рабов. Вот это аджами, не арабов. Кто-то он включает. Саудовская Аравия, она, я уже считаю, что они уже не мусульмане. Почему? Потому что они сказали, что мы будем праздновать и еврейские, и христианские праздники. Мы можем разрешаем уже пить. Леоновна, приглашаем. Зубы заговаривают уже русский православный, арабский жихадом надо делать. Шарка ебана, жихадом на Аллах Акбаром надо делать. Они выдали закон, что можно уже пить. Они открыли магазины, что можно пить. У них в Дубае был один магазин, теперь уже несколько магазинов, понимаешь? Это уже не те. Они там уже живут, припевают себе. Деньги их как бы... Деньги сделали свое дело. Леоновна, шашацкое слово араб не схватило на зубами. Крыши-то мы слушаем на братом. Тебе и другим на братом наделаем. На сихатом. Леон, Вот и Моновна хочет, на. Моновна схватила на зубами, араб пошел. Леон, это ничего не дело. Арабы у себя в стране что делают, мусульмане или не мусульмане, это их личное дело. Дело в том, что вот есть дураки, которые сидят отсюда и говорят, о, там какие-то кафирсы. Нормальному, адекватному человеку будет наплевать, что происходит в другом каком-то стране. Им это нравится. Примерно возьмем большая ошибка Запада, которая вторгалась Ближний Восток, там, Афганистан, хотели им принести демократию. Они не хотят, они хотят диктатуру. Это настолько тупо. К ним идти, помогать нельзя, нельзя вообще. Какая демократия? Ты должен оценивать, ты должен спросить, а что вы хотите, по какому закону хотите жить, да? Насколько вы готовы измениться ради этого закона? Готовы ли вы воевать за это? Статистику надо посмотреть, кто большинство реально вот подготовлены, вот, готовы вот, за идеологию, там, за ислам-то будь там, да, за демократию, там, за ЛГБТ, плевать, да? Да. А если посмотреть на исламские страны, любую страну возьми, просто ты увидишь, что для них ислам превыше. То какая конституция, какая демократия, даже элементарно, даже Российская Федерация даже им не подходит. Им подходит там полностью шариат, вот, где они там, запах там какашек и кровью, да, вот это единственное, что нравится. Нам даже на самом деле их обсуждать не надо. Нам надо обсуждать тех, которые живут среди нас больше всего. Нам должно быть насрать, что они у себя делают. Их такими воспитывают их женщины. Мы отсюда кричим права женщин. Мужчину угнетает. А кто воспитал этих женщин? Эти женщины, этих мужчин, которые угнетают женщин, воспитали именно эти женщины. Мне больше и не надо было. Мне вот хватило, да, у меня вот отец вот, бил мою мать, пока мне не исполнилось 13 лет, и я начал заступаться за свою мать. Мне мать с детства сказала, не будь таким, как твой отец. Защищай женщин, будь сторонником женщин, будь справедливым. Не будь такой, как он, когда вырастешь. И это мне это уже хватило. Если бы эта женщина вот такое говорили, хотя бы, видя, что батя тупой баран, не будь такой бараном, будь хорошим человеком, этот мальчик запомнил бы. Ребенок формируется. Это матери воспитывают такими. О каких правах женщин мы говорим? О чем? Да, мне жалко именно детей, честно скажу, которые вот избивают их в этих медресе, да, там, учат их насилию. Вот их жалко. Их надо переформатировать. Именно родители этим занимаются. Я еще помню, еще когда жил в Берлине, я был активистом, который занимался молодежью в школе со своей бывшей женой. Славно делал, так и сказал.
Жиловна Ща, призывал к исламу. ща. Подожди, нет, не призывал к исламу, подожди. Исламу не призывал. Я занимался именно с мусульманскими детьми, которые не хотят интегрироваться и ассимилироваться в Германии. Рассказывали, какая Германия хорошая, что вот Стал наша на мусульман из-за тебя, но Вай, напомню, ты сделал освободи, мусульманами. вай, Джамшут, дай мне сказать. Джамшут, ну что, подожди, дай мне сказать, Джамшут, серьезно. Прости меня, брат, но очень тебя прошу, ну прости меня, брат, грешного. Все, ради Аллаха, ради Одина, ради Яхве Кришны, Будды и всех богов прощайте. И я, когда разговаривал, первый раз, когда я оказался, это, вы не поверите, это первоклассники, Grundschule называется. Они такое рассказывают, там, сидят, говорят, мой папа сказал, моя мама сказала, что когда вот это произойдет, там их будут убивать, их там будут резать, там то есть. Это дети рассказывают. Учительница такой рот открыла, они видят, что мы мусульмане, и поэтому они открыто говорят. А вот эти учителя, они не понимали, почему вот именно вот дети мусульман, они такие агрессивные. И когда мы приходим рассказывать про ислам, они начинают говорить и про Махди, и про евреев, как будут убивать там, и как они мир захватят. Я начинаю им уже обратно втирать, что нельзя так делать, там, то и все. Я тогда понял, что это с детства именно родители прививают, и эти матеря это все прививают. Именно матеря этих воспитывают, этих террористов, да. Поэтому нам не должно быть интереса делать до этих мусульман, до их стран. Да и помогать не надо, пусть Аллах им помогает. Нам их надо просто оградить жесткой стеной, минной стеной, там, военной технологией с искусственным интеллектом. Да, можно КПП поставить, если кто-то хочет выйти из этого бедуинства, кто-то убежать Израиль оттуда. делает. Да, если кто-то хочет из-за этого, но только при том, если он оставляет ислам. У нас у самих внутри своих стран большая проблема с мусульманами. И их надо поставить под выбором. Либо покидаешь свою человеконенавистническую, свою вот эту идеологию, это фашизм и так далее. Много чего надо, конечно, поменять и в системе власти, структуры и так далее. Но вот с этими, в первую очередь, их надо поставить под жесткий выбор. Либо ты покидаешь ислам, либо ты едешь домой. Никогда в жизни человек, который считает, живя внутри какой-то страны, считаешь ту иную страну своей любимой страной, патриотом той страны, никогда в жизни он пользу не принесет обществу. Это такой же мусульманин. Любой религии, кто бы он ни был. Будь то он христианин, будь то он язычник, будь то он мусульманин, будь то он иудей. Разницы нету. Человек должен быть адекватным. Вера должна быть своя внутри. Навязывать ее и жить по нее, тем более, когда призывается фашизм в этой религии, и он знает это и остается в этой идеологии фашистской, этот человек фашист. Понимаете ли? Вот так вот, я считаю. Надо создавать новый прекрасный мир. Отделять там, как в либертарианстве. Хочешь быть коммунистом? Хорошо, вот тебе Северная Корея, полноценный коммунист, Китай. Давай. Хочешь нормально там учиться технологии, там что-то строить? Россию можно сделать технологичной страной, например. Там много ресурсов есть. Вся таблица Менделеева, да, там. Вот можно что-то делать, да, вот. Можно прекрасный мир построить. Не Да. будет там ничего. Наоборот, Ну, это проблема. То, что там можно наворовать и все, там объемы позволяют. Там воруют, и я знаю, кто это всем занимается. И тут вообще русские не причастны. И вы сами знаете, кто там сидят в Госдуме. Да нет, русские это все и делают. Это просто Кто там сидят, там все, кто посмотришь, кто выпускает эти законы, все это не русские. Русские находятся в крепостном состоянии, в рабстве, одурманенные, дураки. Ну да, турманины. Власть не владеет русскими. У русских, если на то пошло, даже нету своего республики, своей территории, отмеченной как русская там республика или еще. У них ничего нету. Просто там будет развал, русские останутся на самом деле ни с чем. Да их уже там в Москве, Москва-Баты
Там вон пинает их, там женщины с ними, вот что вытворяет, там каждый день сходки жалуются, там русских там то сделали, все делали, там ходят, ты че эти русские, давай, ты че русские, мы это видим. Честно сказать, жалко, что они такие дураки, обманутые, да, но было бы для них хорошо проснуться и понять, что надо быть адекватными. Но быдла там полно, быдла полно, я не знаю, откуда появилось, было выведено там, в каком лаборатории это быдло было Нет, это выведено, не в но этом быдла дело. полно. Это советская власть же вот это раскулачивание изгоняла там вот этих вот всех, расстреливала там, плюс 32 осуждаю, кто был это, высшее руководство, вот это высшие круги, элита всякая. Это же отрицательный отбор, как в исламе тоже там, я так понимаю, в какой-то степени это тоже есть. Но вот именно в коммунизме это вообще ярко выражено было. Есть элита, которая что-то решала, говорила там, а не только говорить, что кто-то за нее должен что-то сделать. Вся эта элита как бы пострадала и вообще изжили ее. Поэтому сейчас такое впечатление, что там вообще странные люди, да, как бы. На Красной площади в Москве прошел парад к 9 мая. И он стал одним из самых необычных и самых сокращенных за последние десятилетия. Трансляция заняла около 45 минут. Для сравнения, юбилейный парад 2025 года продолжался почти 1,5 часа. Большинство парадов последних 15 лет длились не менее часа, а иногда больше 70 минут. Главной особенностью нынешнего парада стало полное отсутствие военной техники. Впервые с 2007 года по Красной площади не проехали танки, ракетные комплексы и бронетехника. Министерство обороны России объяснило это текущей оперативной обстановкой. Вместо колонн техники государственное телевидение показывало заранее подготовленные видеоролики с изображением вооружений. На экранах демонстрировали межконтинентальную ракету «Ярс», атомные подлодки «Архангельск» и «Князь Владимир», комплекс С-500, лазерную систему «Пересвет», истребитель Су-57, а также беспилотники, которые стали одним из ключевых символов войны против Украины. При этом воздушную часть парада отменять не стали. На фоне постоянных атак украинских беспилотников меры безопасности в Москве были беспрецедентными. В городе несколько дней отключали мобильный интернет, действовал так называемый белый список сайтов, а в центре Москвы размещались усиленные расчеты ПВО и антидроновой группы. Российские власти прямо предупреждали Украину о возможном массированном ракетном ударе по Киеву в случае атак во время 9 мая. Накануне президент США Дональд Трамп объявил о согласованном 3-дневном прекращении огня с 9 по 11 мая. После этого Владимир Зеленский иронично подписал указ с разрешением 9 мая провести парад в Москве. На трибунах Красной площади в этом году практически отсутствовало российское правительство. По данным российских СМИ, министров и вице-премьеров не пригласили. Рядом с Владимиром Путиным находились в основном члены Совета Безопасности, руководители ФСБ, Минобороны, МВД, Росгвардии и администрации президента. Среди иностранных гостей были Александр Лукашенко с сыном Колей, президент Казахстана Касым-Жомарт Токаев, лидер Лаоса Тхонглун Сисулит, а также представители поддерживаемых Россией сепаратистских регионов Грузии, Абхазии и Южной Осетии, а также руководство Республики Сербской, образования внутри Боснии и Герцеговины, известного своими сепаратистскими тенденциями и близкими связями руководства с Кремлем. Отдельное внимание привлекло участие военных из КНДР. Диктор во время трансляции заявил, что северокорейские подразделения участвовали в освобождении Курской области. В своей речи Путин вновь связал войну против Украины с противостоянием НАТО. Он заявил, что российские военные противостоят агрессивной силе, вооруженной всем блоком НАТО. А также сказал, российский народ может выдержать все. Великий подвиг поколения победителей вдохновляет воинов, выполняющих сегодня задачи специальной военной операции. Они противостоят агрессивной силе, которая вооружается и поддерживается всем блоком НАТО. И несмотря на это, наши герои идут вперед. Залог успеха – наша моральная, нравственная сила. Любые испытания. У нас общая цель. Каждый вносит личный вклад в победу.
Она куется и на поле боя, и в тылу. Твердо уверен, что наше дело правое. Мы вместе. Победа всегда была и всегда будет за нами. В Кремле после... Аллах Акбар. Аллах... Микрофон галил, это что, муахту. Аллах Акбар. 100 хуев по нам, Путер, блядь. Дебила, блин, войной пошел. Он столько потратил денег, да? Я когда почитал, сколько он там потратил, блин, каждому россиянину, вот от ребенка до каждому, он мог бы дать вот несколько миллионов вот денег, очень большие деньги он мог бы дать, да? Все ресурсы, которые были потрачены, все это, ну, это еще в прошлом году я почитывал, да, сидел там из сводки, да, сейчас еще больше потрачено там на оружие, там на это сам снаряды, патроны, все, короче, сидел, подсчитывал вместе с искусственным интеллектом, столько часов тратил. Блин, он мог бы каждого ребенка, каждого россиянина сделать богатым, там, что у него каждый был свой дом, там, все. Блин, это просто тупо. Вот реально. И люди сдохли там. И сейчас он посмешище на весь мир, который понты гонял там перед натовскими там кораблями, там, это самое, свои истребители там, да, возле них там это гонял, типа он запугивает, понимаешь? Но он это соснул конкретно у Турции, когда тоже хотели попробовать пересечь границу, да, там. Турция ударила там. И плюс Эрдоган сказал то, что ты говоришь, то, что вы начали делать там по отношению к Турции, когда мы подбили, это значит тоже играться огнем. Я тебе предлагаю, не играйся огнем. Присел на место, понимаешь? Вот, блин, я не знаю, вот реально тупой. Он думал, если он посадил своих агентов в Украине, что все уже. А это, кстати, если бы Медведчук потратил бы все деньги как надо, а не тратил бы их себе, возможно, что-то и получилось бы, возможно, был бы и Киев за 3 дня, да. Но ведь Медведчук все это взял себе нафукал, и его как шмуря там привели там наручников, короче, полный трэш был, да. Ну просто дебила кусок, блин, что сказать, блин. Чекист, елки-палки, стукач, блин, само школьное время стукач, блин. И народ выбрал его, кстати, и сам народ его и воспитал таким. Если бы народ не был бы таким, как он, то и Путин не был бы таким. А именно общество воспитывает вот таких. Если общество будет нормально, то и власть будет нормальна. Какое общество, такой царь. Ну, читай. Деньги ушли в сортир. Замочены в сортире. То, что я тебе говорю, Крис, то же самое говорил. У них будет нормальный президент, они его с говном сожрут, понимаешь? Им надо... Точно, точно. Сталин. Чтобы держал их за глотку всех. Они же крепостные, они не понимают, что такое нормально жить. Не, вот это пожилое поколение, их, блин, надо куда-то в Урал отправить, или там это Магнитогорск, туда, вот там, где большинство, как говорил Жириновский, там больные психические, да, чтобы они там дальше деградировали, или там Сыктывкар, там, как это называется, там, самое заброшенное, это, не знаю, или Новокузнецк, там, где все там людоеды, каннибалы, туда вот все взрослое поколение, да, это самое, от 40 выше, да, вот, ну, и можно избирать, кто быдло, нет, туда всех отправить, а вот нормальную молодежь, которая растет, их образовывать, да, и смотри, рождаемость маленькая, там конкретно убыль местного населения, коренного, и поэтому туда сейчас тащат вот, индусов, там, всяких вот таджиков, там, ну, вот этих людей туда привозят, потому что эта система была искусственно создана, чтобы там был массовый убыль населения Земли. Россия занимает по убыли населения Земли на первое место. Особенно, как только Путин пришел во власть, было зафиксировано, что в год именно русские, сама русская нация, в год она уменьшается на 1 миллион человек. И потом удивляются, а куда делись, почему вот появляется, ну вот на тражке там, понимаешь, там
ищут там, он столько должен зарабатывать, он все должен делать там, бегают за восточными сказками, за горными ослоебами там бегают тоже, понимаешь, и Кавказ приезжает там, их вот эти ничтожества, да, абу-бандиты там, катает их потом, или там набрюхатит, или просто выкидывает, поматросил и бросил, да, маромойки одним словом, да, и мужчина, не мужчина, да. Вот поэтому такое происходит, понимаете ли, поэтому и абу-бандиты будут, и все будет, да, русские сами себя убивают, но это вообще конец, одним словом, России. Да это любая империя, есть начало, есть конец. Но вот так людям я не говорю в реальности, потому что сразу, да, там начнутся проблемы. Но это очевидно. Вот Рим там и евреев захватывал, и Сирию, и Палестину, да, там делал провинциями. Где сейчас Рим, да, а вот Израиль до сих пор существует, да, вот сейчас. И народ Израиля есть. Для примера просто. Рим это вообще можно забыть про нее, да, там все уже. Рим. Ну, это, кстати, заметьте, развал Рима произошел тоже из-за того, что у него была чрезмерная вот эта миграция. Там не были одни римляне, там были галлы, германцы, там с Африки, с Ближнего Востока, вот всех нанимали, гражданство получали там, понимаешь, каждый хотел урвать себе кусок, понимаешь, и даже если взять Галлий Цезарь там, он, возможно, тоже не был там оригинальным итальянцем. По носу, по всему посмотрите, он не похож там, он более на кавказца даже похож, вот этот Цезарь. А этот, его вот это Брут, который его там тоже убил, да, когда он сказал, и ты, Брут, сын мой, или вот так, я не помню, вот в детстве учил историю, вот забыл уже. Да, походу он был усыновленный какой-то музмухаммадовец. Да. Там все тоже было смешано, вот как и в США, как сейчас в Европе происходит это, да. И это руку. Даже вот, Леон, твоя любимая страна, Израиль, она даже не является еврейской, чтоб ты знал. А какой она является? Ну, она не является еврейской. Израиль не является именно еврейским государством. Она является светской, интернациональной. Я бы сказал бы. Сейчас туда тоже завозят узбеков, таджиков. Это сам узбеков завозят, точно знаю. Казахов не завозят, да. Филиппинцев завозят туда, разных народов завозят для работы, понимаешь, особенно с мусульманской стороны. Потом пойдет Шура-Мура, люблю, не люблю, там, ты что там, Азербайджан. Вот так начнется. I'm live here now. This is best country in the world. Thank you very much for everything. شايف حقوق أبو الخاص وده على شوال ده الرئيس خلون أحمد الله أكبر. Это что было? Это что за обезьяна? Что это такое? Кто это кричит? Что это такое? Объясните мне. О, ребята, кто это такой? Кто это больной? Кого там? Что у него взорвалось? Объясните, пожалуйста. Я думаю, там Хармат стримит, наверное. Все куда-то ушли. И что ушли? Ничего, хорошие соцсети, ничего. Обязательно кто-то должен быть. Я его, честно сказать, и даже не жду особо. Мне противно от него. Тошнит хочется, когда я его слышу. Этого продажного. Кого? Хармата? Да, открыто говорю, да, противно и тошнит, да. Задевает ли тебя то, что вообще такой вопрос встает? Я с Петром Яном знаком, с парнем, и он знает меня. Я русскоговорящий, я живу на одном базе, тренировались. Он говорит, я не считаю Хамзата, как ты можешь меня считать российским бойцом, если ты со мной на российском говоришь. Я же завод построил в России, дороги сделал в России.
молодежи помогаю в России. Я в Эмиратах никому зал не построила. Никому не помогаю. У него даже фамилия, я пошутил, китаец, как можешь сказать, что чеченец не россияне. Если люди считают Чечню в России, то я россиянин. Вот говорят тут. Так кто так говорит, что он россиянин из Чечни? Пускай считает, каждый имеет право считать себя таким, каким он хочет, да. Опять говорю, навязывание каждому свое политическое убеждение, религиозное убеждение, там, мировоззрение, философия, это ненормально. Если ему хочется быть россиянином, да, пускай он будет. Если он хочет быть мусульманином, пожалуйста, но каждый может сделать рекламу, взять, сказать. Никому не навязываю, но рекламу. У нас вот такая хорошая идеология. В нашем мире настолько прекрасно. Да. Если вы хотите попасть в наш мир, вам придется со своими какашками отмыться от этих своих прошлых и прийти в наш новый мир. Вот так надо сказать, это он сказал, там, россиянин, а он сказал, что он европеец, он сказал, что гражданин США, там, или что. Так дело не пойдет, это будет как гавканье. Салам алейкум, Абу-Даби. Ребят, вы все знаете, что сейчас происходит в мире. Я не был счастливым в октагоне. Как можно биться, когда ты видишь смерти детей? И неважно, где бы это ни происходило, Украина, Сирия, Афганистан, Палестина, США, неважно, детские смерти – это ужас, ребят. Я люблю детей. У меня есть сын, он ждет меня дома, ему всего 3 месяца. И когда он просто плачет, мне уже не по себе. А тут люди гибнут. Я просто не знаю, что сказать, ребят. Иншаллах, все наладится в мире. Я на это надеюсь. Мусульмане, христиане, иудеи, неважно. Прошу, ребят, хватит этого. Давайте все будем жить в мире. Давайте будем счастливыми. Спасибо, ребят. Крикс насчет... Говорил же насчет навязывания там. Это называется информационное насилие. Так вот, знаешь, я тут на научных стримах тоже сижу, и там заходят религиозные люди, и вот как бы я позволяю им высказаться, скажем так, и потом говорю свое мнение, чисто вот по фактам. И что хочу сказать? Короче, мне потом в личку пишут они, вернее, научные люди, кто вот это слушал все, что мы общаемся, там рассуждаем. Типа, ты молодец, пытаешься разубедить мусульман, там, ты что-то против ислама, там, типа, я говорю, я вообще это не пытаюсь, я никак не унижал ни Мухаммада, там, ни ислам, никак я не пытаюсь их переубедить, просто рассуждаю. Сразу, короче, тухнут, перестают мне писать, вот. Delda sa kollega da yapani gaz delda. Ina osmesh semek soja. Eto do gerson. Dalojsun gerz davoteshi na ostuna. Bari gerz dalojsun. Voliteshis. والله سخين وقت وشوشك وحاليت شو نفسي تا وكير على ضوك فرق له الله نعم خليه وشكاك موسى والله سقط يا شوات بتصل بيجي شكسر Ladies and gentlemen. Братан, давай ты не будешь этот кусок говна включать больше. Реально, мне уже тошнит от этого куска говна. Блин, сидит там, отправь меня, я в трусах тут бегаю, мне тут стильно, моих братьев пластилиню, АО делает. Блин, не тренди, блин, отправляйся, бери, блин, оружие. Все воздуханы, блин, понты гоняют. Я там сделаю, я поеду, вам хана, вам то есть все, деревья там говорят там, что у них там, блин. Ослодочери, блин. Дрочери, то есть, извиняюсь за выражение. Так что, включить что-нибудь такое приятное там, понимаешь? Вот этот аят там, вот этот хадис, который там сказанный, кто со своим там, с тещей там делает, какой это был, 501 или 511 хадис. Вот это было интересно, кстати, когда ты это цитируешь. Ты же у нас величайший
сексуальные, неотразимые, салаф наш. Да, были времена салаф, когда... История есть. Мы в тот раз сидели на стриме тоже, и там тема поднималась, что это, типа вот в Средней Азии представители, они оправдывали там палестинцев и все прочее. Оправдывали, короче. Потом поднялся сам палестинец, короче, он живет в Европе. Какой-то вообще по говору дед, короче. Вот. Ну, как объяснили, англоязычный он, что ли. По-русски, короче, плохо понимает. Его называют, извиняюсь, брат, его называют принцем Хамаса. Я знаю этого парня. Его там средние азиаты оправдывали палестинцев, а он зашел и наоборот говорит: правильно вы, короче, на евреи, короче, нам они жить мешают, то есть он не понял, что наоборот, короче, там говорят, что мирный, а он зашел наоборот, короче, говорит: не, мы, короче, их не любим, мы действительно, короче, против. Я вообще эти страны... Вот это что ли? Ну, понял, да. Вот эти, кто там был в Средней Азии, они сразу повыходили все из комнаты. Да, такое было. Кстати, вот одна девчонка была. Вроде бы неплохая, ну, блин, такая левачка, ну, просто тупая. У нее... Вот это арабское слово, у нее одежда одета длинная, и вот эта тряпка, да, для месячных, вот это, как арафатку называют, для месячных, которые они одевают, она повешена. И у нее там написано интифада, ну, я называю интихахпа, это слово. Просто, ну, противно, блин, вот этих говно, вот это, ну, извиняюсь за выражение, вот это обезьяны, это все видит, да, там, макаки там. И вот с призывом там интихахпы, там они там призывали, да, против евреев. Я говорю: это что за говно на тебе? Она говорит: вот это интифада, это значит антифашизм. Я говорю: ты совсем съехала с катушки? Я говорю: какой антифашизм? Ты проверь это слово, это призыв насилию, джихаду, я говорю. Ты вообще знаешь вообще арабский язык там? Ты ей просто сказали, и ты поверил? Она говорит: да. Я говорю: проверь. Она проверила. Она в ступоре была, не могла понять, блин. Она такая смотрит. Я говорю: ты вообще идеологию-то знаешь? Я говорю: таких как ты там, я говорю, ну там, с крыш скидывают, блин. Ты же левачка у нас тупая, блин. Ромойка. После этого я ее не видел, кстати, тем более в этих балдахонах, которые она ходила. Нет, там с этим Пластилинской и Тихаховской. Не, это датчанка была. Может быть. Не, это я лично серый. А тут посмотришь, кто ходит, блин, на эти митинги. Это, бля, самая вот нищая масса. Кстати, у них есть евреи тоже, я видел. Звездами, Давидами ходят, блин. Но это обычно заднеприводные бывают. Вот прямо видно по них, блин. Заднеприводные ходят такие, понимаешь. И их большинство это заднеприводные, наркоманы какие-то там. Не знаю, там отбросы общества. Вот это. А элита, они вот не бывает на стороне вот этой самой пластилины. Они на стороне светско-демократического Израиля. То есть сионистского, да, они большинство поддерживают, да. Мой психолог, он левак. Вроде бы неплохой чувак, но пробитыми мозгами. Я свое мнение высказываю, он говорит: у тебя такое же мнение, как и большинство наших датчан. Как это так? Говорит? Неужели у тебя нет сострадания? Неужели у тебя ничего? Я говорю: нет никакого сострадания. Я говорю, никакого сострадания нету. Никаких моральных ограничений у меня нету, если дело касается этого. Дело мораль, она улетучивается, когда дело касается вот этих чуваков. Нету вообще ничего. Какой может быть мораль по отношению вот таким людям, которые хотят желать тебе смерти, да, там, не хочет жить с тобой в мире, да, плевать, кто бы ни был, будь ты там мусульманин, христианин, там, еврей, там, вообще без разницы, там, черный, не черный, там, красный, белый, узкий, там, разницы нету.
у тебя не... Вот, если ты, например, испытываешь вот от сумасшедшим людям, которые желают смерть вокруг, построить хаос вокруг, да, о каком человечности говорить? В данный момент мы... Да. Крис, сейчас нету левых. Это даже не ультралевые, это дебилизм сейчас тоже творится. Насчет вот этих митингов, когда ты говоришь, там с Меган Давидом мы ходили, мы там проверяли это, эти вообще просто налепили им Меган Давид, типа это евреи. Знаешь, когда мы воевали с Газой. Теперь сейчас по теории, то, что ты видишь в Европе, это не леваки, это даже не ультралеваки, это конченые люди, которые их купили. И купил Катар. Я говорю, вот конченые, да, вот я говорю, Лен, конченые, отбросы общества, наркоманы, заднеприводные, вообще вот отбросы, да. И представь себе, я вот в первую очередь критикую чеченцев, да, потому что я родом из Чечни, да, приехал сюда, живу как датчанин в Дании, да, европеец здесь живут. Им вообще не стрёмно, блин, ходить вот такими людьми. Я начинаю понимать, почему вот эти чеченоговорящие бедуины, вот эти бывшие чеченцы, которые стали мусульманами, заходят к нам и говорят: я твоя жопа то делал, я твоя мама то делал, я твоя папа то делал, я возьму твой ишак, ему тоже то делаю. Вот, которые вот заходят, нам говорят. И я начинаю понимать, почему они говорят, потому что они всегда тусуются с этими. Вы слышали про термин латентные пидорасы? Кто-нибудь когда-нибудь слышал про термин латентные пидорасы? Не надо за это говорить. Здесь же ТикТок же поддерживает такое. Это забанит сейчас весь канал. Не. Это научный термин. И это неплохое слово. Это официально ТикТок. Я не против ориентации любых людей. Это каждого личное дело. Кто чем занимается, кто с кем как долбится и кто куда вторгается в свое инопланетное вторжение. Да? Зад, вперед, куда угодно. Но есть такой термин TikTok, вы должны услышать, есть такие, называется латентные гомосексуалисты, латентные пидорасты, латентные геи, там, латентные там, лесбиянки, есть такой термин. И вот я прибегаю именно латентные пидорасты. Пидорасы это кто такие? Пидорасы это именно такие боевые, агрессивные. Есть геи, мирные такие, они геи, они мирные. Зачем эта тема? Тебя беспокоит? Сейчас я расскажу. Не. А ты что сразу запереживал, как я начал эту тему? Не, просто мне интересно. А что ты сразу засуетился-то? Тогда молчи, если... Мусульманский, исламский, у тебя там еще прям написано шариатом, можно категории там какие-то. Я категории какие-то там выделяешь. Я именно вот по таким занимаюсь, потому что я заметил, большинство есть агрессивных геев. Мне нравятся мирные геи, которые никому ничего не вредит, которые свою работу идет. А вот эти кричат, которые кричат Аллаху Акбар, там, да, ножом бегает, с калашом бегает, вот эти агрессивные геи, латентные пидорасы, да, а пидорасы называют именно те, которые агрессивные. Вот я против них работаю именно по отношению латентных пидорастов, которые являются агрессивными. Вместо у них не хватает смелости. Вот заметь, вот наш Вендетта не даст соврать. Когда ему стрелки кидали, всегда из-под тишка кидали. Мне вот когда стрелки кидали, тоже из-под тишка кидали там. Все из-под тишка, да. Я сегодня рассказывал, вместо того, чтобы прийти, со мной разобраться с толпой во имя Аллаха, когда я спал, сломать дверь, могли бы мне, вот как Тумсу Абдурахману, по башке молотком дать, да, но сейчас это нереально, потому что здесь у меня полиция сейчас. Вот в те времена, да, не могли это сделать. Вместо этого, что они сделали? Ни охраны, ничего нету, да, вот, да. Они штативом вытаскивают мой электровелосипед, который был мне подарен, и оставляют записку Айнан Дейла, то есть, я твою, чтобы ты делал своей мамой, желаю, чтобы ты своей маме то все делал, да.
Я вот поэтому говорю, есть агрессивные такие геи, и они сюда залетают. Я понимаю вот этих террористов, вот этих экстремистов, вот это ненавистников, этих расистов. В глубине души им нравятся мужчины. Но признаться, это очень тяжело. А самые такие ярые, скрытые, латентные пидорасты, то есть заднеприводные, это самые сильные гомофобы. Именно гомофобы, я рассказываю, это по теме, поверь мне, вот, чтобы познать муджаида. Слушай, Дион, ты видел вот этот Сашу Барат Коэна, как он, троллил там одного там сенатора, говорил, что они боятся гомосексуалиста, давай снимай штаны. Видел этот? Не, я говорю, это все по сути. Мухаммад. Ну да, это по сути. Да, это все по сути. Я закину это видео, как Барат Коэн там троллит его, но по сути так и есть. Они боятся, Барат что их Коэн, разоблачат. Ну, не Барат, это Саша Коэн, короче. Я хоть там. Хороший чувак, кстати, мне нравится. Не лицемерно, да, открытый такой бисексуал наш брат по сунне. Я что хочу сказать? Вот эти джихадисты, вот эти агрессивные, которые забегают, в глубине души у них есть обида. В глубине души им нравятся мальчики. Но страх вот это не дает им это высказать, понимаете ли? Поэтому они боятся Аллаха, поэтому они боятся умереть. Да, я по-научному, по-психологически По-научному говорю. их определил. Чисто. Да. Я не удивляюсь, Поэтому- что они тебе там записки оставляют потом. Не, было времена, я уже адрес поменял, и у меня тут вот полиция есть, там все, и камера, все есть. Ну, для меня отдельно там исключение сделали, обычно не ставят туда из-за жильцов, там, договор, но для меня отдельно поставили. И я что хочу сказать? Причем жестко. Утро этот человек обнаружил, что у него из заднего прохода идет кровь. И человека я знаю лично. Он на протяжении нескольких лет пытался от этого избавиться. Он обращался к изгонятелю джиннов. Ему, знаете, что помогло? Когда он женился, это прекратилось. Вот это... Женщина пробку, походу, поставила сзади. Я что хочу сказать? Вот этим людям, это муджаидам, это фидаинам, да, там, которые жертвуют собой на пути Аллаха, ради Аллаха. Ты точно психолог, а не проктолог. Да я психолог, я имею очень много лет стажировки, практики именно по отношению к муджахидам, которые боятся раскрыть свою ориентацию. Вот послушайте. Коллега, включите его заново, я потом переведу, что там говорится. Заново включи. Заново включи, коллега. Наша Заново было. слушай внимательно, владеет арабным языком на русский субтитром найдет она. Да, хорошо. شيخنا رزقكم الله الشهادة والحور العين في الجنة أردت رضي الله عنكم أن أقوم بعملية استشهادية وتقدمت إلى الشيخ أبو الدماء القصاب فقال لي إننا ابتكرنا طريقة جديدة وغير مسبوقة في العمليات الاستشهادية وهو أن يلاك في دبرك كبسولات تفجير ولكي تتدرب على هذه الطريقة الجهادية لابد أن ترضى أن يلاط بك فترة كي يتسع دبرك وتكون مؤخرتك قادرة على أن تتحمل أبوة التفجير. وسؤالي رحمك الله، هل يجوز أن أبيح دبري لأحد الإخوة المجاهدين إذا كانت النية صالحة والهدف الدربة على الجهاد، يعني يمكن تدريب على الجهاد ليقوم بتوسيع دبري؟ فحمد الله الشيخ وأثنى عليه وقال الأصل في أن اللواط محرم ولا يجوز، غير أن الجهاد أولى فهو سنام الإسلام، وإن كان سنام الإسلام لا يتحقق إلا باللواط فلا بأس فيه. فالقاعدة الفقهية تقول Одним словом, там рассказывается о райских гулях, сначала идет речь, да,
получения райских гулев. И потом задается вопрос к шейху. У шейха спрашивает: я хочу совершить самопожертвование на пути Аллаха, то есть истишадию. В Израиле их знают как фидаинов, да? Вы их знаете как фидаинов в Израиле, но их тоже называют там, что совершающий истишадию, самопожертвование, да? Называется истишад, это самопожертвование. И он говорит, что хочет совершить истишадию, самопожертвование, но для этого ему надо пронести взрывное устройство незаметно. И он спрашивает, у него есть идея, как это реально был задан вопрос к шейху, это реальная история. Спрашивает у шейха, могу ли я, чтобы осуществить свой план джихада, план самоподрыва, Я уже понял, что дальше будет. Можно я скажу? Дай договорить, перебивайте тут шейха. Слушай, когда шейх разговаривает. Я понял уже, что он будет делать. Сейчас я тебя выкину отсюда, если ты шейха будешь, и джахандам тебя отправлю, ад вечно, понимаешь, 72 девок где-нибудь. Слушайте. И он говорит, мне надо провести это взрывчатое устройство, чтобы устроить большой взрыв. Но для этого мне надо расширить свой задний проход. И чтобы его расширить и положить туда очень много взрывчатых устройств, ТНТ, вложить туда капсулу, чтобы взорвать, мне надо будет там совокупиться моим братом, поверим, муджахидом с этим делом. И тут шейх отвечает, совокупление, да, это самое, салам алейкум, со своим братом, это грех, тяжкий грех. Но еще дело зависит от намерения. Но знай вот что джихад на пути Аллаха это превыше. И если ты именно это делаешь с намерения джихада на пути Аллаха, чтобы сделать это, осуществить свой план на пути Аллаха, то это дозволено. И после этого этот чувак, который задавал вопрос, он реально это сделал. Он это самые свои кишки разбросал и, кстати, осуществил свой план. Это реальная история, если что, ребята. Перевел. А теперь ведемся к нашим латентным агрессивным геям, которые думают, что где-то что-то деревья разговаривают, там лепестки там разговаривают. Там. Эти люди реально болеют скрытым гомосексуалистом. А вот когда они заходят, они говорят, я тебе то сделаю, все сделаю. Поэтому... يشرب الخمر ويزني ويلوح. Сейчас, минутку, коллег, подожди. Не в тему, коллега, минуточку. Это уже про детей. А мы тут про латентных муджахидов говорим, которые боятся раскрыть свою... Про халифа нам даже если задним долбит, халиф надо с хариатом наговорить. Да, совершенно верно, коллега. Я вот именно про это латентно говорю. Именно дело в том, на самом деле, вот это муджахиды, вот это те, которые заходят сюда, кричат, там угрожают, у них страх сидит. У них во всем страх и паранойя. И самое большое, чего они боятся, что узнают об их скрытом ориентации. Для них, клянусь Аллахом, было бы лучше, если бы они признались бы о своем грехе народа Лута, и тогда бы они стали бы спокойнее, свободнее. И их агрессия ушла бы. Именно из-за того, что они не могут раскрыть свою латентность, да, вот это скрытое, что они геи, это их угнетает, и за это они ненавидят весь мир. Я поэтому призываю вас, ихва, муджахиды, на пути Аллаха, make love, don't war, понимаете? Занимайтесь друг друга любовью, а не войной. Про халифа напишу. Да. Слушаем, братья мусульманам. فاسقا يشرب الخمر ويزني ويلوح ويظلم ويفعل كل منكر إلا الكفر فإنه لا يجوز الخروج عليه بل تجب مناصحته
ودعاء الله له كان ولي. Самый хороший мусульман на задний приводный кверху задом мусульманам. Очень любит. Смотри на жидом на шас. Всех мусульманов, чтобы они долбились в задний проход, да? Правильно я тебя понял? Нет, я не призываю всех, смотри. Вы заметили, к нам нет, заходят сюда нормальные мусульмане. Сегодня вот, который накинулся, наш Джамшут, вот этот парень, чеченец, да, босс, он не агрессивный. И он спокойный. И вот именно ему дела нет вообще ни до кого, особенно до гомосексуалистов, да? Кто-то кафир, не кафир. Ну, его просто затянули за то, что он начал разговаривать, как и мы. Короче, мы устроили сущий ад. А есть мусульмане, которые не являются гомосексуалистами. Но они более такие спокойные, мирные, там, да. Да посмотришь по жизни, они даже не мусульмане, да, там. А вот большинство, это агрессивные, они все геи. Я вам точно говорю. Здорово. Ты почему так про геев разговариваешь? Тебя так мучали, что ли? Нет, почему ты считаешь, что меня мучили? Ты про геев разговариваешь, полчаса слушаю тебя, про пидорасов разговариваешь. Тебя так мучали, что ли? Не, говори, я психолог, я вас слушаю. Сейчас я полностью проанализирую ваши слова и поставлю диагноз. Задницу разговариваешь, тебя так мучали, что ли? Подожди. Почему такая агрессия у тебя? Не, я не агрессивный, я спокойный. Как нет, полчаса слушаю и про задний проход разговариваешь. Я это говорю, я вам насихат делаю. Короче, нормально было. Не, дайте, подождите, не перебивайте. Дайте этому человеку высказаться о своем душевном положении. Я высказался, просто полчаса про задницу разговариваешь. Не, я хочу послушать еще раз. Повторите, я пожалуйста, сказал тебе, не что расслышал. хочу сказать, то и сказал. Не, повторите. Ты полчаса разговариваешь про задницу. Пациент, повтори. Это ты пациентом били, походу... Подожди. Тебя мучали сильно, что я смотрю, что полчаса... Я правильно понял? Ты полчаса только слышал задницу, да? Ты этого разговариваешь. Сменим мы когда-нибудь. А я сейчас тебя выкину отсюда, если ты мне не дашь договорить. Тут вот психолог сидит. Агрессия. Микрофон выключаю. Не агрессия, подождите. Психолог говорит. Тесс, наш пациент, гость. У пидорасов, что ли? Челси, послушайте, пожалуйста. Я правильно понял? Вы целые полчаса слышали про задницу, правильно? Да. Тебя мучали в задницу. Подожди. Так разговариваешь. А в это полчаса что вы еще слушали? Что вы слышали? Ничего, сейчас он зашел полчаса насчет этого разговариваешь. Ага, ты только про волосатую задницу слушал, да? Ну, ты разговаривал насчет этого, потому что тебя мучали. Не, мне вот интересно, кроме волосатой смешно мужской... просто. Так, послушайте сюда. Кроме мужской волосатой задницы... Слушай, Ара, кроме мужской волосатой задницы, вы еще что-нибудь слышали или слушали? Включите свой микрофон, гость. Микрофон включай. Вы отключили мне микрофон. Вот скажите, пожалуйста, кроме мужской не надо волосы... на этого. Хорошо. Послушай, я психолог, ёпта. Я тебя спрашиваю, кроме мужской, кроме мужской волосатой задницы, ты еще... Одного хочу спросить, у которого... Нет, ты не скажешь ничего, пока не ответишь на мой вопрос. Ты кроме мужской волосатой задницы еще что-нибудь слышал от меня? Пока тут спал. Изнасиловал. Отвечайте, включите микрофон и отвечайте. Человек обнаружил, что у него из заднего прохода идет кровь. И человека я знаю лично. Он на протяжении нескольких лет пытался от этого избавиться. Он обращался к изгонятелю джиннов. Ему знаете, что помогло? Когда он женился, это прекратилось. Вот это...
Понимаешь, братом, уходил Шабажиновна исправно, а Буланову задницу долбил, кровоточил, потом Просто перестал Максим, ходить Буланова, если Джина тебе кто-нибудь выгонять, еврей, к женился, нему вопрос. задница кровоточить перестал, Челси, вопрос еще раз повторяю, либо выкидываю тебя. Ты вот эти час, полный час или Не полчаса, как полный ты час, говоришь, ты не слушаешь пос- меня и что я говорил. я тебе задаю вопрос. Ты кроме волосатой мужской задницы еще что-нибудь слышал? Полчаса ты об этом разговаривал. Ты еще Полчаса и что-нибудь слышал? Нет. 20 Ты минут об еще этом что-нибудь разговаривал. слышал или Почему? нет? Я тебя спрашиваю. Нет. Я тебя спрашиваю. Ты ничего не слышал. Вот видите, вот, пожалуйста, мы сегодня разговаривали про скрытых латентных пидорастов. Я, кроме задницы, рассказывал научные факты, психологические факты, историю. Тебя, потому что Мы тебя видим. так мучали, что ли? Вот подождите, пациент мой. Вот видите, мой пациент, Сколько раз повторять тебе не надо на когда время. я заговорил про эту тему, у него в голове была одна задница. Вы видели фильм «Идиотократия», который вот этот человек спустя 500 лет просыпается, идет Это ты смотреть смотришь кино. такие фильмы. И как в этом «Идиотократия», Почему там отключаете люди... микрофон? Просто интересно. Потому что ты свой ебальник не закрываешь. Ты Свой голубой ебальник не закрываешь, поэтому выключаем тебе. Или нахуй тебя выкинем, если ты не фильтруй будешь... глаза. Да, тебя сейчас я нахуй отсюда выкину. Ты- Все. Ты свой ответ дал, и теперь я провожу свой анализ по отношению к тебе. Смотри. Был фильм «Идиотократия». Да, вы смотрели фильм? Кто смотрел фильм «Идиотократия»? Напишите в комментариях, или наши зрители, скажите, пожалуйста, кто смотрел фильм «Идиотократия». Очень хороший фильм. Вот один говорит, смотрел. Изучите его внимательно, глубоко оценивая. Я не знаю, как вы смотрите, но я смотрю все фильмы алгоритмами, внимательно сижу за каждой деталью фильма. И в этом фильме «Идиотократия» чувак просыпается спустя, в криогенном камере спустя 500 лет в новом мире. Он идет смотреть кино. Люди несколько часов смотрят просто на задницу и смеются. Этот чувак говорит, что я полчаса без остановки говорил про мужскую волосатую задницу. Хотя, заметьте, я про мужскую волосатую задницу даже не упоминал. Я это специально у него спросил про мужскую волосатую задницу. Я даже задницу даже не сказал. Всего лишь переводил текст, как Муджаид там хотел долбиться с этим, чтобы засунуть туда ТНТ. Вот это переводил на арабском. А я его специально спросил: ты хочешь сказать, я полчаса говорил про мужскую волосатую задницу? Он говорит, да. Почему он сказал да? Почему он говорил полчаса? Потому что у него в голове была мужская волосатая задница. И когда я начал рассказывать про скрытых геев, латентных агрессивных пидорастов, он взорвался. Тебе там то сделали, тебе там все сделали. Типичный представитель скрытых геев. Скрытые геи, они самые сильные гомофобы. Скрытые геи боятся настолько сильно, что их обвинят, что они геи. Я, например, не боюсь этого. А вот они боятся. Вот он, например, боится, испугался сразу. Из-за своей боязни, не хотя они заводят семьи. И заметьте, самые плохие отцы по отношению к своим женам, по отношению к своим детям, бывают именно скрытые геи. Они и орут на своих детей там, и бьют их, понимаешь, и не хотят за ними следить. И всегда тянет мужская компания, нежели чем своя семья или жена, понимаешь? Они просто для вида там среди своих друзей там будут говорить о гомофобских вещах, что они против геев и так далее, но скрытно будут подглядывать за своим братом, со своим другом, да. Это не обязательно. В исламе это есть в каждой нации, такое есть, да. Примерно сами пакистанцы открыто говорят, что у них в Пакистане 80% это геи. И 20% бисексуалов.
которые плевать кого, да, там. Ну и там, возможно, 19 бисексуалов, да, там, а 1%, скажем так, чисто любит ослов. И заметь, Пакистан – это страна с самым наивысшим иманами людьми. Это по статистике показывает. И та страна, где самый высший иман, там больше всего заднеприводных, переднеприводных. Там люди хоронят своих женщин в могиле с решетками, потому что там они откапывают, там массовая некрофилия идет. Пакистанские банды в Англии известно всем, чем они занимаются. Вот в чем дело. Вот зашел гость, сразу же агрессировать начал. Вот вам был пример, что среди нас агрессивный гей. Ты закончил? Микрофон. Подожди, агрессивный гей. Ты 10 минут разговариваешь, несешь. Не, агрессивный гей. Подожди, я не закончил. Когда я закончу, ты скажешь, хорошо? Вот, пожалуйста, вот такой человек. И блокировать его не надо, пускай он послушает. Я закончу, вы его поднимете, и мы дадим ему всю высказать свое голубое мнение. Вот так вот. Да. Вот, пожалуйста, типичный человек. Тас, давай, поднимайся. Мы тебя поднимем. Тас, массовые скрытые геи, поднимайтесь. Челси, поднимайся. Я тебя буду сейчас внимательно слушать и не буду перебивать. Давай. И люди убедятся, что ты действительно из этих там любителей гулять под голубой луной. Бежал он ушел, куда бежал У кого есть админ, поднимите его. Админы, поднимите его. Челси, отправь запрос. Поднимайте. Я буду молчать, дальше ты будешь говорить. Хороший психолог нашелся, люди деньги нам платят, парновна. Часом на 150-250 долларов на бесплатный сеансов на публично проводит. Лишиться приходи нам на. Да, я бесплатно лечу. Ты закончил? Аллаха. Да, я закончу, теперь тебя слушаю. Ты откуда? Начнем с этого. Поломна! А пусть замолчит этот, который... Поломна, Ты откуда, я спросил? Сижу на какая шарятомна. Я из Дании. Ну, я из Дании, ты, по-русски разговариваешь. Откуда, я спросил? Национально спросил. Хадом на Грузию, на Тбилиси, Батуми, на Ржеволом, на Батуми ли там, на Грузия ли, Тбилиси ли там, на Кабул ли там, на. Я родом из Чечни, я чеченец. Грузинова, говор, жобасанова, ра! Гогурахар! Заткнется он. Гогурахар, ра! Говорите, мы вас слушаем. Вы же хотели сказать, говорите. Челси, вас не слышно, говорите. Что вы хотели сказать? Заело. Бичо, говорила мне, что случилось с Гогу Рахаром, батара было будет с вами, габарджас. Я думаю, он не хочет дальше палиться, потому что я его уже все спалил. Поняла, я отбились на живуном, Батум на живуном, с Батумом сразу поняла. Кабул на шариатом придумано, задний пробитым на мощный шариат установлено, туда засунем, отправим на Сирим, и дальше, арабы на Ираном, подправим туда мощным, Леоном работа будет, чисто будет, лучше шлятом, точечно работать будет. Ну, смотри, Челси, тут не оскорбление твоей нации. Смотри, геи, да, как мирные, такие агрессивные, латентные, как ты, есть и среди грузин, есть и среди чеченцев, да, их слышно сюда тоже поднимается, ну, не чеченцы, а мусульмане, которые были когда-то чеченцами, да, бывшие чеченцы. Тут удивительно ничего нету. Примерно возьмем тоже бедуин, чеченоговорящий Сахаб Макалов. Секунду, прошу прощения, коллега, я боевой педерастом на мощном накачан.
Я боевой пидорастом из Кабула. Примерно есть один чеченоговорящий бедуин, тоже Сахаб Макалов. Он посетил грузинский ресторан. Ему говорят, ну тут же не халяль. Тут же ничего халяль нету. Как это можно здесь кушать? Он говорит, можно. А знаешь, что выяснилось? Оказывается, владелец этого ресторана, он ему задний проход прямо, пробил ему. Там пошло кровотечение. Потом осложнение пошло. Внутреннее, понимаешь, и все вот этим там экскрементами, и все это пробитием. В итоге он лег в больницу. Можно, уверенно пробивал, настойчиво, напористо пробивал. И в итоге он лег в больницу, говорил, в больнице мне операцию сделали на желудок там. А на самом деле ему вот конкретно вставили, и у него, все кишки там, все, короче, внутреннее кровоизлияние там, да, из-за того, что порванные кишки там, потом экскременты внутри начали все скапливаться, это же заражение пошло. Короче говоря, его вот очищали вот от всего говна, от этой, гнили, ему это поставили вот это дренажи там, он в дренаже ходил, да, потому что у него все там гнило, да. Вот пример тебе, я просто рассказываю пример. А этот Сахаб Макалов, он вот активно ищет геев, там всех, он особенно женщин ненавидит, понимаешь? И это вот пример, который я вам приводил, да, сегодня, помните, как они стараются избегать своих жен, им все это мало, они за своими детьми не воспитывают, это чисто как инкубатор женщин используют. Ты поднимайся, ты рассказывай, что у тебя на душе. Я буду слушать, я бесплатно тебе буду терапию сделать, там, понимаешь? Я психолог, поднимайся. Челси, поднимайся, я тебе помогу. Расскажи, что у тебя там с внутренним миром. Давай я тебе поправлю твой внутренний мир. Ты станешь настоящим открытым геем, и тебе не надо будет больше стесняться. Ты будешь счастливым, потому что у тебя уже появится смелость высказывать свое мнение, не скрывать о своей ориентации. Давай наш боевой муджахид, покажи нам все. Пидорас, я Челси бошел. Передаст. Грузинский, не знаю, кто-то там, батумский, аджаристый, кто-то там, шнырь. А тут еще есть Вентура бошел. Пидорас, яц. Халяла хочу гандон. Это не хамел дидера. Окей, куча языш, аж мое мудило. Тахуня один гомик, и гори, вожи. Халяла кекак. Усалден дүйцердук, шу пидорасня, что что, алил ушел. Арбой гандон, чуешь, бля, шу оранча, камасутрча, ща мялил, пидорасня мою. Гандоны, бля. Штопанные. Сам бодок тилац, нахмая, шу кекак хамаерил. Халяла, оказ Вентура. Ход Шамадар бусалдин дицен, хаз данистун, шамавар бусалдин, имандилтен, ихсан, ихлас, тофик, шамегдин, дахисерил. Киека камаерил. Нахмята, шу пидораш. Иштацаешик, амцаешик, куча ашусо дела, цансахтя, крикс уца, дүйч, эхсахтя, киегадин, дахяц, лелушол, муджайду бошчан, сучу, и эхшол, хумчуилурил, дахизгаш, шобу окол, дох, фатфа, дүйч, ашмайар, арбой. Хашениш, хокол, халача, пьохштихтен. Ще телевидение, ще Эмирачка, Саудовская Аравия, аж иш гуш датчен, дуй. Хок криксу дүйце, гина эсатя, анда тихаючь мою. Не лишай, не насти, нахмдерятя, куэдшу. Сура 4, аят 23 душун. Не насти, мегардатя. Шу арбой не насти, я шмаляла. Сура 4, аят 23, дадешиш. Yok kısa sura çaş duşun sura 33 ayet 50. Muz Mahmud şa melvoçun kâvet kâlver kâritsun Allah vats bajoktu kisan çualilnyo khubal daviyaktan Allah ma enitso şa melo zudhon nekşon ervaxin. Şu sen kiyek arkılap şu yuk kiyek arkş bodak tilat nakhyoç. Şey na noy şa. Leyşineş. Şu şaş yu leyş. Нахчи лейцахач, хиха ундвац лейбош, кяя лил шишу, нахьоц умниш.
Совац лай, шу махелиш лайш бош, а шо охша крикс, вахен, сахта, шин сахта, шин скамирдеш. Ха, тхоки каркшу, тхолайшу, тхонахьяц, тхолайши лайшу, хохила лай бош. Вахен шакшу, хуй емони, нахьёцуш. Иштмадиц, просто труболёч, ала. Труболёч, деререш, кему едуце, крикс вот эсата, патва, арбоматтер, цан моллу церн, геч, гош дирдоштол, камелдеш, вахен. Herwegen, houdt tegen iets mo. Keume gezadatsun. Wai nog chicha, ikige nach batzer, halak dus arba halbusa ja fikibish. Os nog chikigich na roshi kiga der schnellashun. Ich heiß schon da. Sonum is. Sa dog dog, is dan dol nog chichat, lirindol. Zik hal ich den bol kigi nach bui, roshi kiga der stel kiga der schnellashun. Ich heiß schon. Sha ashmodush itza ush. Hajabula tsuli matzana khaushun tsar, ich kiga der schnellnitziga. Шебусал динча. Рауши дойч. Ja, уези истишха сундел ди нашун цар. Рауши кега де дахачута. Вар му вегроле истишха да бяк. Кег хоня дени гюле. Авентура бо кега хайона сүйцэ. Хайон мунд хогчу халел. Так мяцара язуда яцо я ти бяшо мяцо. Мудила. Так истишха динак. Истишха вайн уйшту вайн нахчу шика хила истишха ваван ях вючо так. Tuan bes giltje, tatolen bach bes maar wel res giltjes maar wat zo, echt. Upsen. Er kam ook wat in de homsliels. Is ja meldik ochutan als raskus klei arba haban is die schat der bagder shameldik chakada ikigi na hala bigan. Har bakki bu box beshabes bouda boy. Idigov, Jambulat Sulimanov, Baskan Muzmagamado Sharat Kalho weer, Shabish has bouda Bjenderbeef, Amani, wat weet de Katari. Siga, wo. Mouladi Wistwahan, ikigina abitabitan asla maschada sha audel gerilter. Gil dezem gilatsun, no kwa bochtuna. Arkira dogdoch. Da yahyos ibellar postois hakker hakken dabor bor lees hultigos. Kamel deskena. Wawan iguan abest in iman is goda is roshi tie halgedos. Dat is die schats des. Check lokustiga. Es hatte dal herkam. Noch chi. Marshon erdeldol kam. Tun i dogwel, tun yeshel i marsho, masit ezer sheshkayol. Es dagada otre itchera, ot kiehi halgi kiegi buggy er, dama der zeer sharuch. Noch chikam kiehi kiegi buggy er, elder, madatzer. Masit ezershka, zudri, besh, rishlosh, imoch, bagabin. Otchurikam dagditen, eshuli chich okuz wachen, hon kiehi goy. Shuyuk itiehi shish, itiehi te decher sharuch. Hayol halal vintur hayon es boşo şnil halala kuşa ça yazış ma mund kamel modo et kuşa halal hayo Chelsea huşu ye şniri Черти шук натуральный джинни мин эштуч хумяц ca джинч эштуч ca хунядини гважитеш кидек дитеш Taşay taum dabo kiloç da şu din maduşuk düç eş arboşkar ha ez gaske şondeldel arboy tepters gaske matideken İçakinç gibi tsiga yats İçak oran duktsiga kitse huma dat tsiga heyhle huma dat İçak oran dat diye şlokşun eş idüster şey düşün şey nochçu mahtaşı goç ya şo tak ladoga nachmayaç nach yats Lay amala pitchbuch. Kuur paspas yoksu. Bodek tilaats nachmayatsu. Bodek tilaats is na. Har haja lokcha har yazin don elch. Modo yazin. Wat derge dat da yazish. Ha shen gochti sha davyash. Tilaats takhl maviyas. Бас прибавь, бас чуть-чуть прибавь. Твой голос слышно. Слышишь? Чуть-чуть бас добавь. Tilaats is. Tilaats. Tilaats. Bodek tilaats. Бас добавь, бас. Да. Ничего, куда крестился? Крис. Куда его выкинули? Он вышел. Доктор. Вызывайте доктора. Не, просто я смотрю часто, думаю, слушай, ну, там. Надо же продуктивный, конструктивный бесед халишь мою.
Когда ты разговариваешь с Добавь, человеком, да, да, добавь бас, добавь бас. мусульманский бас, Чуть-чуть, да? Сейчас. чуть-чуть. Типа, вот твой голос слышно. Да ничего страшного, что-то. Мы же... Мы же мусульмане. Не-не, чуть-чуть добавь. Я люблю тебя ради Аллаха. Нормально так? Алло. Джихад. Я люблю джихад. Нет, так нормально ли он? Чуть-чуть ближе. Люблю джихад. Ради Аллаха. Аллах Акбар. Ладно, Чельси. Шнырем ты был, шнырем и останешься. Черт с тобой. Просто ты не левый ты чувак, на самом деле. Беспонтовый. Говори, тебя слушают, шнырь. Он ушел. А где Крис? Не, Леон, понимаешь, вот я, вот Крикса я знаю уже как бы, ну, некоторое время, я не буду говорить, там сколько. На любую беседу он может конструктивно, ты ему доказательную базу приведи, он примет правду. Ну что ты будешь делать с этими дебилоидами? Мусульманин ты, хоть ты кто, ну хоть ты яйцеголовый. Тебе правду, если говорят, доказательная база, документальные тексты, аргументированно, на примерах, на пальцах объясняют тебе. Ну ты ж, значит, дебил? Или ты лжец? Или ты подлый мерзкий тип? Правду же надо принимать. Правду вот надо это принимать, какая бы она ни была. Хватит уже врать. Сколько можно врать? Всю свою жизнь вы во лжи живете. Эти арабские сказки. 1001 ночь. Бесконечные, бесконечные, бесконечные. Простой один вопрос задаешь любому мусульманину. Да, мы же говорим, нам не интересуют эти грузинские мусульмане, там, армянские, дагестанские, хоть еврейские, хоть русские. Пускай живут в своем этом говне исламском. Мы говорим про чеченцев. А пришел какой-то чеченец, женщина ты, мужчина. Тебе просто вопрос, простой пример, добро и зло. У тебя дочка 9 лет. Приходит тебе 53-летний беззубый старик. Он в доме твоем ее насилует. Для тебя это. Мы не говорим даже о пророке каком-то. Тебе это нормально, ненормально? Нет, они не ответят на этот вопрос. Они на этот вопрос не отвечают. Но ты знаешь, я не... Нет, подожди, тебе не про религию даже говорят. Это просто базовые ценности у человека. Базовые ценности у человека, нормального, здравомыслящего человека. Какой бы национальности, религии он не был. Хоть верь, хоть в Аллаха, Мухаммада, хоть в кого верь, но базовые ценности у тебя должны быть какие-то человеческие. Для тебя это нормально? Нет, они не ответят. Ну как после этого с ним говорить? Ты сразу Не, понятно. Ну ты же видел, появились уже, которые говорят, я б свою дочку отдал бы Да. пророку. Значит, это же Дебилы, это полная шариатская недостаточность головного мозга или перенасыщенность шариата головного мозга. Это болезнь. И ты ему говоришь, просто он не может ответить, значит ты мерзавец, тебя надо сажать, тебя надо лечить, тебе нужно химическую кастрацию делать. В мире это существует уже. Химическая кастрация. Что женщины, что мужчины, чтобы вы не воспроизводили, чтобы у вас не было никаких вот тенденций к тому, чтобы воспроизводиться, сексуальных каких-то пульсаций. Вас надо химически кастрировать, что нахяц, вы никто, вы ничтожество, вы опасны для человечества, для общества. Как можно свою дочь отдать? Такой, кто приходит, идиоты, хушам, масит не накоин. Мы видели многих таких здесь. Сайя далурьерес. Вот вот это вот пирамид, тишна тысяча, от кипа, нахьючил, нахто. Хая и кадук, осенил, тагиоц, да, ногчу матыч, лешил. Твой голос понял, твой голос. Ногчи. Да я маджахед, я джихад, не переживай. Все, ладно, Крикс пришел, доктор, вам слово. Оригинально, это оригинальный голос, спасибо. Не, у него хороший голос, это его оригинальный голос, самый красивый. Это не его голос. оригинал, я знаю, кто это. Чуть-чуть, его слышно после, его слышно, кто его голос слышно. Не, это его такой голос, я уже много лет, это наш журналист, известный. Ну, я знаю, кто это. Чуть-чуть бас добавь, чуть-чуть. Чуть-чуть. Сесаров, не слышу,
Осталось бах, вот, на уехать, молодежи, бахкада хамабуй, и он обладаш ешь. Осталось, бутова он, хавела бахкада, троллингеша. Он один зудри мить абати, зудри хершбу, зудришниш буш, как всегда обычно. Бутос бахцундел и проблем, что есть щичаляч. Дела нисам дуэс бохша, и поддержишь, наоборот, и щичаля, да, и тен даю лех бахкана бонш. Ахошин, амядаш ешь. К сожалению, да, есть такие люди. Ты им хочешь объяснить, что это ненормально, до них это не доходит. Кровосмещение это плохо, нет, не понимает. Я им всего лишь говорю, будьте такими, как есть. Не надо себе накручивать то, чем вы не являетесь. Будьте открытыми, честными людьми, и все. Просто посмотрите себе в зеркало, углубитесь в самом себе и скажите, кто вы есть. И тогда вы будете свободными, живя теми, кем вы есть. Но вы обществу хотите показать себя тем, кем вы на самом деле не являетесь. Но это факт, что вот таких вот сумасшедших, которые агрессивно себя ведут и не хотят проявить свое истинное «я», у них комплексы, они боятся и поэтому агрессируют. Вот я говорю, вот рассказываю вещи. Зашел вот этот, кто там, Челси, оказывается, он полчаса только думал о мужской заднем месте. Я специально даже сказал то, что я не говорил. То есть ты слышал про мужскую волосатую одно место? Он говорит, да, слышал. Хотя я про именно волосатую мужскую одно место не говорил, а ему уже это в голове сидело по... Это баланс мира. Землю невозможно перенаполнить, потому что ресурсов на всех не хватает. И чисто питания тоже будет не хватать. Сколько голодающих людей. И для этого есть природа. Она дает определенным людям определенные качества, чтобы они не размножались и чтобы был баланс на земле. Точно так же связаны животные. Животные там, как попало, там не плодятся. Определенное время. Понимаете ли? Это природой устроено. Вы должны это понять. Вот и все. Примите, что вы являетесь скрытыми, но будьте открытыми, и тогда будет все нормально. И войны остановятся именно из-за вас, вот сумасшедших содомитов, да, агрессивных, которые ненавидят всех вокруг. Именно из-за вас происходит войны. А если вы были бы открытыми, не было бы никаких войн. Вот и все. Так что прекращайте заниматься войной, прекращайте заниматься джихадом, и вместо джихада занимайтесь друг с другом, со своим братом Ахи, любовью. Так будет для вас лучше. Все, я закончил. $2. Да. İşte. Hens muz busal bu boşlar muz Mahmudov tişat. Habo, tahuniya denik yu. İnsan çadüytser bu da geçer. Çakoşal adaylı çakıs ama oştuş koçulyalşır. Haçı elişat. Hunyadin şuy, hunyadin zapadi da yanış. LGBT. İnsan sen şameldik ocer bun şu aday şameldik. Da dozitın. Шаш мялил, шаш латентный, целатентный, активный, боевой, не боевой, пидерасший. Sen da dozun şu da. Sen düytser bu da geçer. No tamamdır. Hens Инах избордать, os динчо, це динным дать сектанты. И так гой миловела, ще мокшалики, ще дирец, дай дух целилушек. Допустим, из Висхан халоцури канет да он. Ну, тигал баса укас. Куда идут сон? Ще дыни дух шукас. Я сунчуа езуш. Ха хух тут сун ехать, хоккол мажин, хоккол бицепчи, накачаться дой, автомат стечками, ты чего хуй?
Телефон чётчик, хаунядингу. Ва хауба буцун и хайцани, хуйцани лиш ох шватис. Отсюдершки адоля, хуняди, ха ишти, и галиш, ты хусица, царя лыш мой. Таэт, ит изудри отбитыш. Тадоцен тяр. Мабахца галиш ду. Лейши амали берзи. Мабинеш секс наложишь. Войнеша, ижиша, шейнанойша. Шунах маяц. Бит изудри. Мадахца айш галиш. И мусорный айш пакетч. Хөл нехчи юхшул. Айш пакетч. Мадик цанте. Войнохчи зудри сиде. Сидетер. Иш арбях шугуш бац хоққал. Ацар ажа йоғай. Дақца болуш. Ибеш да долдоч, ишаршуш, от лятхул тиекш, хокарин цаня, венха, мага, жаляшду, кидекду, чачиш, бичяч, от ара, тротуарте, моссу аур, ишамялю, да айршаш, лятхул тиекш, леш мой, шу эш хуцану юец, цану юец эш, хуцану лелю эш хуламажду деш, шу хую ему, нишо аудол дукшу нах, шу кертчах, ца кек шумайош, нах юкшу. Изудриште игалиш ган, и Хунядин, ты колбаса бубошна. Ваца, убош, я боли. Забешен, да. Знаешь, от гейча, эльта дехшу, да, что тешу, кечем, да, что? Ja, знаешь, и надо, как Сильвестр Сталлоне, знаешь, First Blood, цена, ушен, что за дешшу, что? Одни тахтеч, да, что народ, я, тажим ривник, вот, им, эскархан, хулиль, возик, хулиль, хати колбаса, уй, он херди, он кияди, дуй, он багди, дуй. Шо, хуй, я, латентный передача, чухшу. Ларта волштага дагдор, да, и сендек ди, часан волштагик. Часан волштагик, и ди, дагдор, да, тагик, зуд вела, тагила, хачу ох, ханан, хунядин, ди, дон. Ха, хуня, он херди, о, хам, любое время эрекцию, хам, чох, боевой пидор моем, так. Чамелечу, пидорш мою, так, эш хадит, не можешь вообще, дела, можешь, передаст, чух, да. Передаст ты. Шадеш, от смящу, да, гуди, не можешь вообще, каламаш, да, шушадеш, передашь, чух, эш хадитера. Хареквеник, да, танин, ти адеш, багдеш, ти адеш, бакуш, ти ахуш. Чуй, я, эш коэль, я, ну, не ей, цайц, такыч хомаве, кучу вечер, тиктоком, горя, льючком, мет майыр. Паршуй, я, эргейта, да, шавал ногчи, хоуши, ти, халги, бой, леш, бобош, и танин, хумас, бэла, бой. Дынен дахат, дынен ардахат, дынен чадол, хумас, бэла, бой, хоуши, ти, и халги, лец, леш, юхар, передашь, шаш, майырю. Иду каш лелок, шумяшк чашу, иду каш лицек-то. Шумяшчи вето, значит, Басхан Музмагомадов, и дуиц осницы мяшчихич. Ва, цахдол, и нандох, мяшкчу, цадиндол. Иду эш дуицек-то, хоуши, ти аделиш, хоуши, хала аделиш. Халацла, сатвела, ватавела, чутвола бош, дукшу хутнышу, насихач. Эш хадицера. Сон ишт гоиз, нагана гоиз иш сун сан. Он дяч, куча. Тажим кекшо, тажим хайгалдол на, бабуй. Шуша еш арел, и таоши, да, халги ти адар, моди дат еш и бош, леш дукшу. И дука шадик, ему хачуах, хон эс ди дон. Вахохан, удава, мачо метбел, мачо хатуах бела, мачо ляхон ида. Мича аминахон. Мяшк чуах аминахсун муаллу. Муалс, вау, хут нахсун. Эскан дина, бюсен, мархибата. Нахаджуч, дяш, кидек дяш, вождик дяш. Нахьяц. Нахча, ты говоришь, они боевые, а Мухаммад, он был боевой или латентный? Он и был пассивный, активный, и был трансвестит, и еще к тому же ПДФ был. Все в нем, все самые мерзкие, подлые, низменные качества были в этом арабе-бедуине по имени Музмам. Он был трансвеститом, передастом, активным, пассивным, латентным и ПДФом. Все, что... Вот его Коран читай, Камасутру, там все написано. Все. И рай также обещан в этом плане. В этой перспективе. Ты смотришь так, я читаю первую суру 7 аятов. Для чего? Чтобы попасть туда. Трансвеститом, передастом, боевым, активным и латентным, а также трансвестит. Там целый хадис есть от Тирмизи про рынок еще. Про образы, которые ты можешь взять в любое время на неделе.
один раз пошел, хочешь быть трансвеститом, ты Пятничный трансвестит. день. Да. Ты понимаешь, это же бардак. Ты мне об Я этом не не знаю. рассказывал. Ладно, я даю слово Леха. Леха что-то хотел сказать. Я молчу. Подожди, ты мне об этом не Не-не-не, я просто рассказывал. подправлял, там, в пятницу они там, можешь там пойти один раз в неделю, принять любой образ. Я об этом не Автомат рассказывал такой. ночью. А ну-ка расскажи. Что за новая тема? Я не слышал про базар. Что за тема? Не-не, ну и в баню рассказывать. Грязь такая. Ну. А он мне об этом не рассказывал. А ну-ка расскажи. Виндетта, расскажи тебе там. Ну, в пятницу, короче говоря, ты идешь на рынок, там есть, короче говоря, там типа автомата, получается так. Выбираешь любой образ, какой ты хочешь, принимаешь этот образ в этот день. Хочешь женский, хочешь мужской, какой хочешь образ принимаешь. Там. И наслаждаешься. Есть такой. Сейчас я тебе номера дам этого хадиса от Тирмизи. Пойдешь, почитаешь, узнаешь всю чистоту и святость ислама. Сейчас я тебе. Рынок. Райский рынок называется. Вот, смотри. Рынок, сейчас я тебе райский. От Тирмизи. Я его по 2000, что-то такое там, сейчас я тебе номера дам даже. Может, даже в интернет забить на русском языке. Он сейчас должен, если его не убрали. Там про образа. Ты можешь пойти от Тирмизи. Достоверно? Да. Вот, книга описания рая. Суна на Тирмизи. Записывай. 36-я книга описания рая. 36-я книга. Записываешь? Говори. 15 глава о рынке в раю. 2549 хадис, 2549 и 2555. Прям забивай в интернет и покажется. Просто надо понять его. С первый раз ты прочитаешь, не так сильно понимаешь, потом проанализируй, там надо ссылки на другие хадисы, аят из Корана, жемчужный, 7.6.19 надо, и хадис еще там про тех пани, 56-й, что-то такое, там, как они жемчужный мальчик обходят. И ты понимаешь, о чем тут речь. Ну, прочитай, там даже ясно, даже без этих проблем, даже без этих ссылок. Короче, тема называется «Жемчужный рай». И все. Нет, это даже не жемчужный, это там все, трансвестит, голубой, латентный, ну там все. Тут написано, смотри, вот я даже зачитаю, я без проблем могу зачитать. 2549 сообщается от Саида ибн Аль-Мусайяба о том, что он встретил Абу Хурейру. А как мы знаем, Абу Хурейра личный, самый лучший передатчик хадисов. Камненосец. Камненосец, да. Ну, чем нам приходится заниматься? Изучение арабской вот этой вот всей сказки. Ну, самой грязной похотливой. Да будет доволен им Аллах. И он, да будет доволен им Аллах, сказал: я прошу Аллаха, чтобы он воссоединил нас с тобой на райском рынке. Саид сказал: в нем раю есть рынок? Абу Хурейра ответил: да. Посланник Аллаха сообщил мне о том, что когда обитатели рая войдут туда, они поселятся там благодаря своим деяниям, после чего им будет разрешено во времени, равном дню пятницы, посетить своего Господа. Сразу идет другой хадис, 2550 сообщается от Али, да будет доволен им Аллах, который сказал: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: поистине в раю есть рынок, на котором нет ни купли, ни продажи, а только образы мужчин и женщин. И когда мужчина пожелает, вот, например, ты пришел, Леон, ты хочешь стать сегодня... Ладно, я тебя не буду мучить. Мужчин и женщин. И когда мужчина пожелает какой-либо из этих образов, например, я захотел стать Фредди Меркьюри, ну, я про себя скажу, он войдет в него, допустим, чтобы меня кто-то другой обдолбил по полной. Вот и все. Весь арабский рай. Просто читайте. Глава 15, 36-я книга описания рая, хадисы 2523 до 2572, а самое главное, читайте хадисы 2549, а также 2550. Вся хвала Всевышнему Аллаху. Это там что-то курили, наверное, серьезно курили там что-то или нюхали. Ты еще, Леон, не все знаешь про религию ислам. Тут такие специалисты есть, братуха, как говорится, что мы сами себя тут начинаем
Не то, что у меня, как сказать, думаешь, зачем я это все читаю, зачем мне это надо? Но приходится. Нет. Походу, они что-то там нюхали или принимали. Слушай, они же в Йемене есть такая трава, как это, ката называется. Они целым сидят, жуют, особенно после разговения, когда они держат священный месяц Рамадан, да, как, смотри, целый день ты типа голодаешь, как они, и вечером кату берешь и жуешь. Ты представляешь, какие у тебя образы будут в голове? Что у тебя происходит, какое наркотическое опьянение ты впадаешь. И вот этот вот йеменский, они и сейчас это делают. А в то время вот это то, что йеменцы делали, это все арабы делали. Ты представляешь, этот Мухаммад со своей братвой Абу Хурейрой, всей этой бандой, как каты нажуется, и у него образы пошли. И маленький, большой, мальчик, девочка, там пошла долбиловка по полной. Вот это вся вот эта вот вакханалия и оргия арабская. Конечно, они не то что курили, они обдалбливались по полной вот этой катой, травой жевали ее, дебилы, идиоты. Ладно, молчу, слушай. Маршал Сага. Крис, хэшуё, чаоё. Маршал. Я опять говорю, религия может чему-то учить хорошему, не знаю, там, ну, доброте, сдержанности. Ну, вот такую порнографию, вот это убей, прибей, забей, поменяем, засунуть, это уже не религия, это что-то какое-то уже не мракобесие какое-то. Я всякие номера видел в цирке, говорит, но таких клоунов я еще не видел. Как раз подходит под эту религию. Не, вот смотри, давай обратим внимание, все войны нашего века сейчас где? Мусульмане. Куда приходят мусульмане, все ломают. Как чума. Везде, блядь, что-то они создали, что-то новое, какие-то технологии. Не знаю, блядь. Для меня это как раковая опухоль, серьезно. Для меня это раковая опухоль, которую надо уничтожить, все. Крис, хэшуё, чаоё. Вот смотрите, все вот куда они зашли, историю все уничтожили люди, всех, да, историю, их традиции. Вот все должны были уничтожать. Вот только уничтожать. Все должны были уничтожать. Блядь, какие-то, блядь, как саранча какая-то. Так это все, они всюду, куда бы ни приходили, и язык потеряли те народы, и культуру потеряли, и самобыт потеряли. И все, вот превращались в третьесортных арабов, цыган. Всем добрый вечер. Я изучал вот сейчас, когда он Леон, показывал, прочти да? хадис 7319, если не трудно. Просто я не могу сейчас никак. 7319. Я сейчас в оккупации, сейчас это, не могу говорить это. Меня маленький оккупант схватил. Говорю, вот я вот когда изучал вот это чеченскую историю, да, народа до ислама, я честно пропотел. Охренеть, сколько вещей было уничтожено. Надо было поднимать сети историков от хазарского народа, что там писали. Потому что там мульти было, понимаешь? Да, всяких историков, которые там говорили. И то мне пару чеченцев помогали, спасибо им. Насколько все было уничтожено. Это, блин, сама программа говорила. С 24 числа она начала, 26 она закончила. И там 3200 писанин она стерла. То есть она делала параллель, да, этих всех, и стирала. То есть это фейк. Да саранча какая-то, блядь. Я говорю, ислам это какая-то, знаешь, как чума какая-то. Конечно, чума даже сегодня отбрасывает людей там обратно на 1400 лет назад. Вот Нокчи, ты у нас это продвинутый. Вот честно, без этого, скажи мне,
Что мусульмане создали? А ну-ка мне, вот скажи мне честно. Без этих всяких. Что нам они создали, но только ложем на страха нам сделано. Ты сказал Коран. Что там почитать? Хадис 7319 от Сахих Бухари. Ты можешь почитать, Крис? Я просто здесь это... Сейчас не могу, я сейчас это в оккупации. Леон, честно говоря, ваши предки тоже там виноваты. Вот прочтешь 75-42 Сахих Аль-Бухари хадис, вы учили их там, там так и написано, что они читали на иврите, потом на арабском объясняли, учили мусульман. Вот такое дело. 75-42 Сахих Аль-Бухари. Они пришли к нам учиться у нас писанины, ну, грамоты. Я так примерно сравнивал, как бы арабскую, я арабскую тоже учил, вот писать, читать. На арабском примерно, ну, я понял, что как бы система примерно такая же, просто буквы там другие стоят. Не, ты что? Там даже словарный запас намного меньше, там буквы меньше. Но я подозреваю, почему. Это как бы грамматика надо было учить, соседи ведь всякие такие тут, чтобы не были приматами. Плюс родственники тоже же. Не, какие это родственники, ты что? Если это от Авраама идет, так там же Исаак и Исмаил. От одного отца два сына же, разные матеря. Ну так он потом принял иудаизм тоже. Раз. Во-первых, она была египтянка, его мама. Что-то не вяжется-то, да? Leon, Чего? так когда ты мне дашь паспорт? Мне и вендетты. Паспорт, когда? А ты кто? Я твой пахан, бля, ой, عندنا ده العقور شو بلا Leon. Ну, скажи, Мухаммад пидорас. Скажи, Мухаммад пидорас. Все. Паспорт ему там, собачий паспорт ему дай. Собака, блядь, немытая, блядь. Это есть уже паспорт, он уже это... Мозгов кот наплакал тут. Заходит сюда ругаться, блядь. Дебилы. Да, чё кикаешь? Скажи мне, примат, а как вы поняли, что Мухаммад он пророк? В смысле, что за вопрос? Еще раз повтори. Бля, это интересный вопрос, если честно.
Вендетта, может, мне поможешь? Davulun da vicdan. Yaşta teşnok çıkıyor. ليخرج اصحى ليوخ شو مو تليجرام شو عداوة Davulun var yok selam. اصحى ليوخ شو ليخرج الرسم Труболет там yerine. ياي اتقشت ليخرج Ты же говоришь, Да. что Вот, труболет ровно. يا هذا ему هو отвечу. صديق. Один عامل лиршо, труболет, я Смотри, сажил я ему анда. отвечу. Смотри, меня Адам человек, Хилдерва. Адам меня, Хилдерва. меня кафир Леон спросил, как я узнал, что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, мой пророк. Вот я отвечаю, это последний пророк от Господа миров. Не, ты какой-то долбоящер. Тихо, тихо. А? Как ты понял, что он пророк? Ну, потому что это указано в Ветхом Завете, и в Торе упоминается, что будет послан последний пророк, Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Это факт. А где в Торе указано, что это будет Мухаммад? Точно в Торе не знаю, или в Ветхом Завете, но по-любому там есть Накир Зайк или Найк, там Накир Найк. Если бы ты хотя бы немного учился, ты узнал бы, что это сказки, шумерские сказки. Все вот эти вот шумерские сказки. Да, мы смешно. Уж от шумеров взяли египтяне, у них взяли евреи, от них взяли христиане, это все тюрно ждешь. То, что даже да, амин Бог. Спроси любого там, ну, еврея спроси, что это такое. У христиан спроси, что это такое. Бусал кальга амин Бог, кудуаль. Никто не знает. Это Эман Уршила. Ученики в шумерских школах, когда выучили что-то, то, что дали домашнее задание, поднимали руку и говорили Эман. Выучил Бог, Донис. Мусульмане, я ваш пророк, я отменяю Коран, я отменяю полностью Коран, ислам. Живите спокойно, дышите глубже, все нормально. Смотри, расслабьтесь. 2 дня назад ты сказал, Леон, что никогда не будешь дружить, помнишь, с Лазиком? Лазик сказал, что у него есть мусульмане друзья, а ты сказал, никогда не буду дружить с мусульманами, помнишь? Нет у меня мусульман друзей. Да. Ну, то есть у тебя, смотри, мусульманин, хороший человек, да, там бизнесмен, скажем, хороший мусульманин, миллионер. Это у меня мусульманин, хорошего человека. Он мусульманин, да, но и в то же время он хороший бизнесмен. Чисто из-за того, что он мусульманин, ты не будешь с ним вести переговоры, да, бизнес? Нет у меня мусульман и не будет никогда в жизни, потому что я вам не доверяю. Ага. Все. Ну смотри, а ты не думал об этом? Смотри. Вас легко, подожди, я много чего думал. Послушай, вы тупые, наивные, вас можно вообще это 2 пальца. Вы с вами иметь дело, это себя не уважать. Леон, давай, смотри, Леон. Смотри, ислам никогда не отказывался от того, что он все скопировал от христиан и от Торы. То есть там ведется, да, четко. То есть то, что было от Иисуса, перешло в ислам, да? То, что было от Мусы, Моисея, перешло в ислам. То есть Коран не отказывается, что все было скопировано от Инджила и Торы. Да а что он мог скопировать? Сура 4, аят 24, скопировать Диндуцарь. Что там написано? Вот прочитай там, узнаешь. Ты скажи, мне лень. Мне лень читать. Вот если лень, я вижу, что тебе лень. Тебе Да, что угодно нальют тебе в голову, уровень, говорит, повысит тебе там. У тебя падает уровень, и ты начинаешь, у тебя проблема начинается. Прапорщик, анекдот, да он. Говорит, врач посмотрел на него, говорит, повысь уровень упал, говорит. Он не понял, ушел, приходит, говорит, уровень чего упал? Говна, говорит, в тебе упал уровень, налей говна в себе, говорит. Как вы можете говорить про ислам, если вы не можете доказать, что вы верите в Мухаммада, пророка? Когда вас спрашивают элементарную вещь, как вы определили, что он пророк? Самая элементарная вещь. Самая элементарная.
и вы не можете ответить. О чем вы дальше говорить? Если Самый сам лучший из Коран, людей, говорит. Женщин насиловать, мужей убивать, женщин насиловать, детей делать рабами. Охуеть, яйца, вот послушай там, как можно это допускать. Так можно, да. мало того, сам Коран я показывал, сам Коран показывает, что книга эта недостоверная и отменяет ислам. Ты понимаешь? В чем прикол? Я не понимаю. Я показывал. Смотри, даже есть в Ютубе ролик, не мусульманин, да, он про все религии, там длинные ролики делает, и про христианство, про иудаизм, и про ислам. Он сам там добавляет, да, в конце, что ислам, чисто это его мнение, да, это русский человек, он говорит, ислам больше, типа, с доказательствами, чем христианство и иудаизм. Это факт. Ну, какими доказательствами? Покажи мне. Ну, посмотри видео, я тебе скину ссылку, посмотри Работник видео. ФСБ тебе пришел и по ушам проехал, зеленый комиссар, так сказать, покидываться дашь, ешку. У вас все на болтовне, доказательств нету. Не, ну, Вообще. да, смотри, ты, да, лично ты, Луну, или какие-то Луну идеи. разделил. В туалет он себе не смог Да, построить Луна за была 62 расколота, года. любовь. Туалет себе для своих жен даже сделать не смог твой самый лучший из людей, который раскалывал Луну, соединял ее тут. Скажи мне такую Лёха, вещь. أوترك ما интересно. Я усурту. Скажи мне такую вещь. Вы любите вот смотреть на аватарку, у вас свое Священное мнение Писание. какое-то складывать, что вы любите видеть. Два пальца там сфотографированные. Священное Писание вы можете менять? Повтори вопрос. Священное Писание можно менять? Нет, конечно. А понятие НАКС? Ты знаешь, что такое понятие НАКС? Нет. Что это? Это замена Коране. Вы 120 вещей в Коране заменили. Прикинь. А понятие меча вообще отменяет 100 вещей в Коране мирных. Знаешь, что есть меканские и мединские суры? Все несу, это все Там есть 37 Коранов есть разных, чтоб ты знал. Коран един. Неважно. Есть меканские и есть 37 мединские видов, суры. 37 Смотри. видов, 2000 с чем-то, 200 там Лёхург, ты знаток различий там есть. ислама. Лёхург, ты знаток ислама, ты знаток Корана. Пью, не надо тебе, уже рассказывали тебе, Смотри, Пью, не Лёхург, надо ты по ушам знаток. ехать. Скажи мне различия между меканскими и мединскими сурами, если ты знаток Да, ислама. ты мне скажи, вот 37 Коранов откуда? И там 2200 различий, ёмца, ну-ка. Вот пойди урок у этого Пармата возьми, проплати, он тебе расскажет. Сейчас я расскажу. Меканскими 120 отменяется, а медийскими 170. Вбей понятие НАКС и спроси чат GPT просто, сколько заменили. И тебе вытащит статья 120 меканскими, а мединскими 171, что-то 170. Представляешь? А меч, сура аят меча отменяет 100 сур мирных. Представляешь? Как же, значит, книга недостоверная, все, приехали. А еще вы сожгли 6 сур и аят, сожгли их, уничтожили. Ну, там еще одна коза съела, это не считается. А так вы еще 6 уничтожили. А еще вы сожгли первый Коран, вы, мусульмане. Представляешь? О чем ты сейчас мне говоришь? О чем? Да там каждый халиф приходил и менял там, кто заменял там, даже в узбекском Коране там замененный, там видно, видишь? что они там заменяли там. Ступени. Видишь, на первой ступени все валится. Не полный Коран там. Я с тобой далеко не еду туда, там, вглубь. На первой ступени все рушится. Так что я ваш новый пророк. Пацаны, расслабьтесь. Все, живите мирно, кушайте жвачку. Все, Камасутра закончено. Я отменил Коран и ислам. Живите мирно, развивайтесь, учитесь. Смотри, ты же живешь в Израиле, да?
конечно. Израиль это иудейское государство? Да. Тогда почему мой друг, палестинец, тоже из Норвегии, поехал туда несколько раз? Я помню, он мне скидывал снапы, в снапчате, да, снапы есть. И он типа говорит мне, типа показывает, да, там все на иврите и на арабском. В то же время там любое табло везде, в ресторанах, знаки на дорогах. Если это еврейское, израильское государство, почему там арабский язык везде? Мы вели 3 языка. 2 языка. Английский, еще арабский и иврит. Почему? Мы люди, мы считаемся с вами, а вы нет. Вами кто? Я не араб, я не палестинец. В смысле, с А вами. теперь, если сейчас ты обратишь внимание, все меньше и меньше знаков нет арабских, все на иврите и на английском. Ну смотри, у вас еще в то время живут 3 миллиона мусульман, типа палестинцев, да? Они сами говорят, что они У кафиры. них есть мечети, там активные мечети, они ходят на Так они сами говорят, хутбы. что они кафиры. Так почему ты им не это не говоришь? Почему в ТикТоке мне говоришь? Мы говорим им, еще как говорим. Они говорят, что они кафиры. Знаешь почему? Потому что они работают с евреями, это не по Корану нельзя, потому что многие из них идут еще и в нашу армию, понимаешь? Многие из них. Вот. И если придут сюда арабы, те мусульман, с кем мы воюем, первых их убьют. Это все. Вот видишь, ты сам сказал, они с вами в одной армии служат даже. Вот мы, мусульмане, служат армии Израиля. Почему ты их не уважаешь? Они кафиры. Почему? Потому что они говорят, что они кафиры, они сами говорят, что кафиры. Кто их называет кафирами? Бухают, они пьют, бухают. Это мусульмане? Ну да. В чем проблема? Нельзя, а можно? Грешат все, любой человек может грешить, выпивать там что-то. Но он же не выходит из ислама из этого. Кто тебе сказал, что он в исламе? Кто именно? Ты о ком-то или об 3 миллионах палестинцев, которые живут в Израиле? Это не палестинцы, это арабы. Палестинцев они ненавидят, палестинцев. Ну да, арабы, да, мусульмане, у вас живут 3 миллиона граждан Израиля, живут у вас каждый день. У них есть активные мечети. У них все там прописано на арабском языке, везде в Израиле. В Тель-Авиве, в Иерусалиме. Так в чем проблема? Какая у тебя ненависть к мусульманам? Я не понимаю. Раковая опухоль. Вы дебилы, блин, вы дебилы. Кто вы? То, что они Я здесь чеченец, я не араб. В чем проблема? И то, что мусульмане здесь живут, это не значит, что я должен с ними смиряться. Тогда ты должен выходить в ТикТок и оскорблять мусульман из Европы, да? Конечно, конечно. Я им в лицо еще и говорю, в реале тоже. Покажи видео, где ты оскорбляешь мусульман в лицо. Покажу тебе видео. Покажи. Я на них хуй уложил. Покажи завтра, выйди в эфир. Выйду в эфире, покажу тебе. Я уже показывал, мне на ролике. У меня на канале тоже это есть. Да, на канале, зайди ко мне на канал, увидишь. Я еще 3 года ходил со своей фоткой, себя показывал. Столько угроз от вас получал. Приедьте, сука, блядь, что-то сделать, я вас раком поставлю. Выебу в рот. Раком поставлю. Смотри, ты перешел на маты. Это все, что ты можешь? Потому что я вас ненавижу. Ненавижу мусульман, ненавижу. Вас именно меня? Всех мусульман ненавижу. Смотри, я ненавижу. чеченец, да? Смотри, если ты сравнишь меня Я с Люхаром, мусульман смотри, ненавижу. Смотри, ты Люхарга, Ненавижу. смотри, ты Люхарга ненавидишь? Я мусульман ненавижу. Смотри, у меня с Люхаргом все понятия одинаковые, кроме ислама, да, получается? Вот история, все. Получается, ты ненавидишь Люхарга? Я ногчи, я в Аллаха не верю. Ну, видишь, Задейлу. смотри. Единственное различие между мной, Вендетта и Люхарг, это я верю в Аллаха, а они, эти двое не верят. В дело верю. Да. Ты веришь в дело, я верю в Аллаха, да? Да, Он меня ненавидит, а любит Люхарга. Так где логика, я не понимаю. Ну как где? Ты под-арабски получается, под-русски арабский Со ногчи Вендетта ногчи
Коран, Камасутру мы не верим. От Аллаха, то есть от Дейла не может быть такой грязи. От Дейла не может быть такой грязи. Он тебе не может такое тебе Лёхорг, ты был в мечети? Ты в мечети был? Кто? Ты, Лёхорг. Был, я не знал, я думал, что я мусульманин. Оказалось, Смотри, когда я в прочитал мечети такая Сура 4, атмосфера. аят 24. Мы все 99,9% чеченцев не знаем про свою, так сказать, в кавычках, думаем, что мы мусульмане, оказалось, что мы не мусульмане. И рядом мы не стояли с тем Смотри, мусульманством, тот аят, которое там записано тебе там. Тот аят, который ты сейчас называешь, в мечети никто не обсуждает. Ты понимаешь? Там про Аишу, Не про это, про это. обсуждает никто, даже ничего, вам имамы не говорят об этом, вам по ушам едут. Как ехали там вообще. Ну смотри, Тебе я это на узнал, арабском да? что-то прочитали, что какой-то перевод там, он, помещенный женщин прочитал на арабском языке, и тебе ты ни перевода толком не сделал, там что-то наболтал тебе и ушел ты. Пророк такой был, там, мне про пророка рассказывали, что он 3 дня ничего не ел, не показать, чтобы он голодный, он привязывал камень на живот, там лазил. Потом он сидел 2 месяца, думал, как сделать, чтобы рабов освободить. Сидел, думал, потом пошел 6 месяцев, работал, заработал денег, пришел на рынок. Не сказать, что он не мог сказать, что освободите рабов. Он взял, купил раба и освободил, показал пример. Там, эти сказки нам рассказывали про этого пророка. Он, оказывается, ни одного раба не освободил за свою жизнь. Наоборот, Дело в том, что человек, он который мусульманин. хозяин мусульманин какой-то там, сказал, что я как умру этого раба, освободить своего раба там. Он как прочитал его завещание, позвал этого раба и продал его. Тот через год умер. Даже ни одного, даже Весеткин, Дарец Алагуас не отпустил его. Он продал Он его. мусульманин, он атеист. Мы прикалываемся тут. Он знает, кто я, знает, кто он, кто я. Лео. Да, прикрой микрофон, пожалуйста, запарил уже. Я каждый раз тебя слышу, если честно, да. Ты можешь сесть на параше, блядь, как будешь меня слышать, блядь. А все, не ной. Что, чем ты недоволен? Твоим подхвалинством, блядь. Каким? Всем, блядь. Потому что я в лицо говорю, правду. Терпи, блядь. Йо, ты чё блякаешь, Радмирка? А? 95, 92, 25, да? Ты чеченец? Да. Я карачаевец. Это Не чё Радмир, такое? а чем ты Радмир, недоволен? во-первых. Чем ты недоволен? Лео, замолчи, пожалуйста, дай мне поговорить с Тихо, братом. тихо. Ты Не мешай, как-то нахуй. Ты тихо, не карачаевец? быкуй. Не мешай, Лео, нахуй, говорю. Сейчас я тебя насажу, подожди. А чем ты недоволен? Сейчас ты насадишься, блядь. Ну, давай, рискни. Не, подожди, Радмир, ты пытаешься мне врать, да? Чему врать я тебе пытаюсь, брат? Ну, наверное, родился в Карачаево, такой АСС, потом переехал в Израиль. Подожди. Ага. Хочешь правду? Давай. Я и живу в Карачаево, и я карачаевец. Менкер, ты карачаевец. Понимаешь, о чем я? Ну, смотри, ты тюрк, да? Ты оккупант. Ты оккупировал. Я карачаевец, в самую первую очередь. Ну, Карачай, это тюрки, оккупанты. Карачай, я есть Карачай, который живет на Рамын Карачаевске, да. Тамерланом, вы оккупанты. Вы приехали... Я оккупант. Аштах Тимур. Тимур, вы Аштах Тимур Сани. Хабахкин, бушу легче, чу бахкин, отхойгар, ла тхадахкин, ишь тиси, ну что сюда, да? Карачай, блин. Я все знаю, братуха, поэтому не болтай. Не через бля разговаривай со мной. Я тебе говорю. Ой, Радмир, что ты быкуешь? Лео, не лезь, бля. Тихо, что ты быкуешь, я не понял. Лео, не лезь, говорю тебе. Что не лезь, лежит? Не лезь нахуй. Не лезь нахуй. Это ты будешь Мухаммаду Саиши говоришь, что не лезь нахуй, блин.
Вот рот закрой сейчас, блядь. Леон, если мужчина, выйди в Израиль и скажи это вслух. Если мужчина. У меня нету таких яиц. Ты в Израиле живешь? Леон, Я живу в Карачаево-Черкесии. Вендетта? У кого нет яиц, я не понял. Вендетта, Подожди, тихо, ведущий. тихо. Бля, у кого? Выйди. Послушайте, мусульмане, меня внимательно, бля, вы ведь долбоебы. Каждый, послушай, Радмир, закрой рот каждый израильтян, 90%, который здесь с вами разговаривает, служил в израильской армии, в боевых войсках. То, что мы навиделись, вы еще, блядь, слава богу, и не видели. Чем вы можете нас напугать? Чем? Вот чем ты можешь меня напугать? Вытащи твой нож, свой ствол, блядь, так я тебя в жопу его засунут, блядь, и еще, блядь, пройдусь по тебе, понимаешь? Чем вы можете нас напугать, блядь, идиоты, блядь? Мы вас раком ставим на Ближнем Востоке, блядь, ебали и будем ебать, блядь. Понимаешь? То, что у вас подгорает, блядь, на хуй вас наложили, блядь. Че бы вы... Чем ты можешь меня напугать? Чем? Вендетта. Писки, блядь. Ебанутый, блядь. То, что мы сейчас делаем, мы только начали делать, блядь. Чем вы нас можете напугать, блядь? Ебанутый, блядь. Вендетта, ты здесь? И поэтому много базарите, да? Вендетта здесь нету, поэтому все позволяете, да? В отношении моего народа сейчас говорить. Фанаты, блядь. Вы уже заебали всех, блядь. Смотри, Радмир, ты карачаевец, да? Конечно. И чё? Ты карачаевец? 95-25, поговори со мной, пускай этот Лео не лезет, пожалуйста. Если ты позволишь этому лезть, я клянусь Аллахом, не пойму тебя. Давай. Да. Да. Вот что ты сделаешь. Лео, слети нахуй отсюда. Тихо, тихо, тихо. Вот ты спокойно зайди и скажи здравствуйте, добрый вечер, блядь. Не быкуй. Леон, у меня тебе вопрос, интеллектуальный вопрос. Да. Я владею английским. Дерьмом странно. Ну, насостим, черт не сали вы, бля, ёбаный. У вас там пьянка, да, Радмир? Никаких пьянок нету, послушай меня, брат. Похоже. Вот вы, да, ну, возможно, все похоже, не вопрос. Смотри, Вопрос Радмир, ты карачаевец, ты кавказец, как ты можешь петь? Что я могу как? Ты пьешь? Нет, конечно, я трезвый. Это плохо. Давай без матов и без всего, да, просто... Какой мат пел? Походу ты кафир, Радмир, все, блядь, ты закафирился ты. Да, И смотри, кефир полный. Леон, тебе вопрос, Леон. Да? Ты же иудей? Смотри, я владею несколькими языками: русским, чеченским, норвежским и английским. Вот смотри, только на русском языке есть разделение, типа еврейский народ, а вера иудейская, да? На норвежском такого нету. И евреи, и иудаизм одно слово. Йода, да, йоден, ну одно слово. На английском тоже, на немецком. Почему именно на русском языке есть слово евреи и иудаизм? Почему? Еврей и иудаизм это одно и то же. Ну почему есть два разных слова на русском языке? Только не знаю, это надо грамматику, русскую грамматику. Я не знаю русскую грамматику. Я проверял все языки в мире, да, но в основном почти все. Я знаю, что ты говоришь. Да. Вот, получается, там что-то есть. В России есть очень много глаголов, понимаешь? Евреи – это национальность, скорее всего, а иудаизм – это религия ихняя. Это ихняя религия. Ну смотри, это все равно, что сказать исламисты, да, там, в будущем. Так, через 200 лет будут мусульмане, да, типа ислам, религия, но у них национальность исламисты. Это арабы, а религия мусульманская, мусульманство или как там, как вот у них это, то же самое, да, ну это для нас чеченцев. Но я имею отношения с арабами, да, я имею контакты.
послушай. У меня есть контакты с арабами. Иудаизм и евреи это одно и то же. Так Просто почему другой два корень. разных слова? Вот другой корень. Просто другой корень. Это только на русском языке, а на английском? Ну, в русском языке много есть корней, понимаешь? Английский язык, английский, вот смотри, английский отличается от американского, да? Они отличаются очень много, сильно отличаются. Вот если ты поедешь в Америку, там по-другому разговаривают. И другой корень, другой глаголы. Но они похожи. То есть англичане даже никогда не всегда понимают американцев. Не всегда. Давайте Радмир послушаем. Такой голос, такой у него бас, такой герой. Такой, Подожди, я отвечу. Да, Даниэль, с Даниэль. бутылкой водки. Да, напиши мне, Даниэль, в личку. Поговорим. Да, я из Норвегии. Живу в Осло. Радмир, ну-ка давай голос. Ты там такой джигит с бутылкой водки. Залетел сюда с ноги так. Герой. Леон, не ной, пожалуйста. Хватит ныть. Кто ноет? 95, 25. Я помню тебя, я доводил тебя этого. Подожди, ты заебал уже. Больше тебя слышно. И не буду тебя ебать. Ты же не девочка, чтобы тебя ебать. Все наконец-то поняли, кто такие евреи, блядь. Еще один пришел, блядь, блядь. Русофоб, блядь, слышишь? Короче, слушай меня, Радмир. И ты же не девочка, чтобы тебя ебать. А я не Мухаммад. Вот скажи мне, вот как с такими быдлами Вот разговаривать? этот эфир, извините меня, идет на телеграм-канале там чеченцев. Вот эти свои выражения не оставьте, пожалуйста. Про мясо там, если вам не трудно. Леон, хочу тебе объяснить одну вещь. Ни Аллах, ни Мухаммад не нуждаются в помощи, например, меня, да, в ТикТоке или кого-то. Если ты можешь их оскорблять, по факту Аллах и Мухаммад. Аллах говорит, помогите мне, и я помогу вам. Ты не сможешь навредить. Никто не сможет навредить ни Аллаху, ни Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. А там сказано, помогите мне, а я помогу вам, Боже. Ну да, там так написано. Помогите мне, и я помогу вам. Так вы сами себе навредили. А в другом аяте говорит Аллах, Аллаху самад. Аллах самодостаточный, не нуждается в помощи. Да, вот это противоречие откуда. Это не противоречие, это только ты пытаешься искать противоречие. Ты пытаешься. Вот такие дела. Зачем ему нужна моя помощь? Даже мне не нужна твоя помощь. Я понимаю, но зачем Аллаху твоя помощь, как чья-то помощь нужна? Мы его создание, Бог, малышу. Если он нас создал, зачем ему наша помощь нужна? А потом пишет в другом месте. Там написано, я знаю, ты нормальный мне, пацан. И я помогу вам, Бог. Лёха, ты же нормальный пацан. Почему ты так себя ведешь? Не надо меня пацаном оскорблять, меня не надо, я не пацан. Ну, в молодости ты был нормальным пацаном, да? Не был я пацаном, никогда не был. Почему ты так себя ведешь, а? Поц, да? Я тебе сейчас скажу, ты поц. И ты оскорбиться должен получать, но ты даже не понимаешь этого слова и говоришь его. Когда мусульманам задаешь элементарные вопросы. Добрый вечер. Когда мусульманам элементарные вопросы задаешь, вы начинаете подгорать и не можете дать ответ. Элементарные вопросы. Даже вот 90-25 забей в интернете, что такое поц. Не 90, а 95-25. Тупая морда. Тупая морда ты. Добрый вечер. 95-25. Видишь, блядь, даже прочитать не можешь. Кто из нас Даниэль, тупая морда? Даниэль, ты из Норвегии? Подумай над этим.
Нет, нет, я не из Норвегии. Мне быдло. Кто там Просто этот? Есть слушал. кто-то тут здесь же выкинуть этого Радмира? Он нормально разговаривает. Ой, давайте ныть толпой теперь. Ась закрой. Ась закрой. Давайте ныть Ты чё толпой, говорю. быкуешься и быкуешь? Хватит ныть. Чё быкуешь? Просто Напилась скажи, свинья, когда можно говорить. напилась свинья, хуже русских. И пришел тут мозги компасировать. Чё, как Мухаммад нажрался, героем стал, не понял, блядь. Алло. Смотри, Леон, смотри, давай смотри. Да, не нужно свои игры, смотри. Ты не думал, никогда не задумался, что ислам реально типа признает и христианство, и иудаизм. То есть признает все пророков, да? Иса, Иисуса, Мусас. Да они Нет, ничего нет, не не признает, не А признает. иудаизм и христианство, наоборот, не признают Мухаммада. Ты не думаешь, что тут есть какое-то странно есть, да, что-то? Можно говорить? Давай, да. Да, вот ты говорил, я просто слушал тебя. У меня к тебе другой вопрос, но я просто должен тебе ответить. Ты говорил, что там в Библии написано, 95, что придет... 25, Можно говорить, я говорю. Друг, я разговариваю. Din amdiye والله бесплатно куча din амбеш лон. Айн цала вова амдия. Devre schil washa dal si dal chu айлен дой. اشتدينا كوكل شكر شون والله بالله تالله عشان Дуй صوبوا бини ريتشان эш бичоно, дуй бини эш бичоно. Говорит, нохчеш дуй Вендета, можно я Ayarza حامل كوكل والله شو عن تير خشن دول ده تجيو شو عن هذا يا رب ها بيدر قريب وشي بلا يلو عن تياد ولا إيوان وشيش حداق استيا باقل بلا هاي هو شو عبلا بكيش هو يلو دو إيوان شيشن تخاينو مودك قريبني ساق أصحابه там يلدي غير خيردون تواش خيردون. Один амдия, сахир дуй дайся, хуардона. А уйца, за что ты там зацепился, хотя бы посмотри. Съел тесервал шо. Бесплатно дин дуй чудо, а чудо. Я лодуа, да я здесь, сура, я чудо, я здесь. И лоти, целоти, а дуй лалиш, да, целая слушайки. Бьюгал, я говорю, что йол. Всем доброй ночи. Приходи свободным, маршрутом. Взаимно тебе доброй ночи. Я чутка занят, я сейчас приду, на съел вам сделаю опущенные заднеприводные муджайды, пидоры. По европейскому времени в 6 бой будет. Кто это в чате спрашивает? В 6 утра будет бой.
Леон тут? Вендетта, добрый вечер. Вендетта сказал, он занят немножко. Добрый Я вечер, хотел с Маштов. этим Вендетта 95. свобода. Да, брат, Я я вас хотел слушаю, с этим просто чутка занят. 95-25. Я хотел с этим 95-25 поговорить, но просто он ушел. Он что-то сказал, вот я хотел ему на это ответить. Я хотел свой вопрос ему задать, но он просто уже ушел. Не мусульманин, он это атеист. Кто? 95. Да, но он сказал, что в Библии у нас записано, что Мухаммед должен был как бы он пророчил приход Мухаммеда. И вот я насчет этого хотел ему ответить, если он здесь. Но Он прикалывался этим. просто тема зажженная, как бы. Да. Я не понял, я думал, он серьезно это говорил. Ну, он прикалывается, но... Да, они вместе своей Библии, это чужой Библии, Торы, свою Коран, Камасутру хоть раз прочитали бы, над ними бы, а все не смеялись бы. Свою Коран, вот эту Камасутру прочитайте хоть раз, дебилы гребаные. Вендетта, если он так интересуется нашей Библией, я ему 2 минуты просто займу, я ему отвечу и потом пойду дальше, как бы. Там действительно указано, что придет как бы Параклетос, вот так написано, Иисус говорил. Но там он говорит про Святой Дух. И этот Святой Дух, если он прочитает акт, я не знаю, как это на русском, действия вот этих учеников, вот он увидит, что он уже был, он пришел, вот этот Святой Дух, получили как бы ученики, и дальше начали распространять. Поэтому говорить, что это вот Мухаммед, это вообще незнание абсолютно Библии. Вот не читают ничего, где-то что-то услышали и просто повторяют, как попугай. Как так можно? Что там Библию читать? Пойди почитай хотя бы. Наоборот, я ему скажу... Самую любимую книгу, пускай я пойдут ему скажу, почитают Коран. вот первое письмо... Да, под первое письмо Иоанна я ему скажу. Вот первое письмо Иоанна, и там 2 глава, 22. Тот обманщик, как узнать про Антихриста, он говорит. Антихрист — это тот, кто не будет признавать Иисуса Христа. Если он Библию хочет как бы цитировать, вот он может процитировать там 2 книгу там Тессалониц, если не ошибаюсь, там прямо сказано, что придет Антихрист. Вот по всем признакам, если кого-то Мухаммед там напоминает из Библии, да, вот это Антихрист. Потому что он ведет людей в заблуждение, и он ввел, к сожалению, миллиард людей в заблуждение. Все, что я ему хотел сказать. Там, да, сказано, но наоборот, сказано про как Антихрист, а не как пророк. Чтобы понять, это его или не его религия, для начала ему хотя бы нужно прочитать свою любимую книгу Коран. А вопрос у меня был такой к нему. Он живет в Норвегии. Наверное, он, если Коран читал, он знает, что такое слово «такия», да? Вот мне ему интересно, вот как его честь вот ему позволяет вот жить в стране, где абсолютное большинство либо христиане, ну, они кафиры по его понятиям, да? Вот как он может жить в этой стране? Да, не мусульмане, там нету. Даниэль, он не мусульманин. Как ты можешь жить в стране? А он не мусульманин? Понял. Он атеист, зашел просто прикалываться, поднять эфир, да. Все, понял. Подыграл, он мне подыграл, и все, мы поприкалывались. Все, понял, брат, понял. Все, удачи вам, я буду дальше его слушать тогда.